Скажи, как это все делать? Творческий.
Потому что там же нет. Если вы эту шапочку, все будет видно. Давайте, больше сегодня после обеда. 19 это должно быть так, что никто не видит. Будет только здесь. Потому что здесь вот это. О, и текст, давайте закрывайте уже. Вот, и, значит, сколько сделаете? Все нормально. Только деньги ждем. А что делаете? Нет, уже никак, есть денег нет. Билеты логисты заказали. А что никто не говорит? Презентация только это нужна? Добрый день, уважаемые коллеги. Мы рады вас приветствовать в Республиканском институте развития и образования. Сегодня мы начинаем вместе с вами работать в рамках семинара-совещания «Детский отдых. Безопасное пространство для воспитания и развития ребенка». Действительно, сегодня стоит перед нами всеми главная задача обеспечить сопровождение именно этого направления на основе создания тех качественных условий, которые позволят всем субъектам образовательных отношений чувствовать себя комфортно именно в период летнего отдыха детей. Мы с вами будем работать 3 дня, разные формы работы. Это сегодня, конечно же, и хорошие содержательные материалы вам будут представлены. Также у вас будут проходить деловые игры, дискуссионные площадки. Мы можем говорить сегодня о новых формах форсайт-сессий. Но самое главное, что в течение 3 дней у вас
будут сформированы новые компетенции, которые позволят нам выработать те подходы, которые сегодня определяют задачи государственной важности именно по обеспечению безопасности отдыха детей. Уважаемые коллеги, я предоставляю слово Максиму Алексеевичу Ганову, заместителю министра образования, науки и молодежной политики Республики Коми, который вас поприветствует, и, конечно, профессиональное напутствие из ваших уст. Пожалуйста. Доброе утро. Значит, мне вас всех поприветствовать, поздравить с началом летней оздоровительной кампании 2019 года. Она у нас в этом году достаточно рано, по сравнению с прошлым годом, началась, и уже и круглосуточные лагеря были, и весенние каникулы, которые действительно были теплые, и мы с вами много в университетах провели, и на базе негосударственных организаций. Ну, семинар традиционный, знаю, что онлайн тоже будет, и к нам подключится из других муниципалитетов. Вот. Рад приветствовать как муниципальных представителей, государственных органов, но также есть негосударственные поставщики услуг отдыха и оздоровления, и с каждым годом их становится все больше. Но задачи остаются те же. В первую очередь, это безопасность наших детей, это соблюдение всех санитарных норм, правил, пожарной безопасности, но и особое внимание антитеррористической защищенности, и в этом году оно будет уделено пристальное внимание, потому что и органы надзорные, и Росгвардия, и прокуратура будут выходить на объекты образования и проверять соответствие требованиям 1235. Но хочу сказать, что в ближайшее время до муниципалитетов будут доведены деньги на создание условий туристической безопасности в соответствии с требованиями, с количеством заявок. Но я думаю, что завтра пройдет правительство по подготовке к новому учебному году, и до конца апреля, в начале мая средства идут в муниципалитет, поэтому я думаю, что до начала летней оздоровительной кампании мы что-то тоже успеем сделать в этом плане. Но сегодня день построен так, что у нас будут работать федеральные надзорные органы, коллеги, я думаю, что тоже все вопросы, которые есть. Изменения по направлениям есть изменения там и по здравоохранению, у нас здравоохранение тоже, по-моему, потому что в прошлом году действительно были проблемы с заполнением медицинских справок, и к нам по итогам летней оздоровительной кампании это вылилось в протокол поручения о том, что пристальное внимание к заполнению справок, потому что в прошлом году была новая форма. Также особое внимание к организаторам, и в этом году мы будем предъявлять к направлению справок сопровождения для стационарных лагерей, о том, что касается детей, развернутые характеристики на детей, стоящих на различных формах учета, потому что в прошлом году тоже были проблемы, мы вчера буквально обсуждали, в том числе с директорами учреждений для детей-сирот, чтобы давали объективную характеристику, чтобы и у организаторов отдыха было понимание. Ну и особое, наверное, внимание в этом году также будет уделено отдыху и оздоровлению детей, находящихся под различными надзорами, в первую очередь под надзорами органов правопорядка. Мы в прошлом году впервые нам удалось сделать профлагерь, так называемый, на базе общества «Динамо Вижу», и в этом году уже провели достаточно хорошие отзывы, и ребятам нравится. В прошлом году мы провели на базе «Чайки» впервые профотряд, так называемый, когда собрали детей из разных муниципалитетов, стоящих на учете в подразделениях полиции, и полноценный стационарный лагерь отряд внедрили в общую среду детей. Тоже результаты достаточно положительные. В этом году эта практика будет продолжена. Ну и задачи, которые ставит и министерство, и комиссия по делам несовершеннолетних, в этом году количество детей должно быть увеличено. В том числе мы в связи с тем, что нам увеличило правительство количество средств на организацию летнего отдыха, мы тоже готовы, и работу эту предварительно турцентр проводит, но пока еще недостаточно успешно. Мы обращаемся в первую очередь к представителям негосударственного сектора, потому что мы готовы приобрести, полностью оплатить путевки у вас для детей, стоящих на учете. То есть определенное количество, какое вы сможете выделить, мы готовы его купить, оплатить 100% за данных детей и в виде сертификата персонально передать детям, которые по объективным причинам либо родители не могут, либо действительно нуждаются дети в особом сопровождении, готовы таким детям персонально организовать отдых, оздоровление на вашей базе. Потому что на государственных, на муниципальных мы это можем сделать и так,
но зачастую те программы, которые предлагает государственный сектор, они достаточно интересны именно для такой категории ребят. Там у вас есть и экстремальные программы, есть и необычные виды спорта. Я думаю, что это тоже мы вас заинтересуем. Поэтому подумайте, тут и Елена Александровна будет, и Любовь Олеговна. То есть, если какие-то вопросы есть в данном направлении, мы обращаемся также и к государственным учреждениям, именно к тем, кто представляет внебюджетные программы. Потому что я знаю, что многие из вас делают еще как бюджетные, так и внебюджетные программы. Мы тоже готовы рассмотреть приобретение именно путевок внебюджетных, негосударственных путевок для детей, стоящих на различных формах учета. И в виде сертификата дать данный вид. Ну, я думаю, что в ходе дискуссии, наверное, физкультурное общество «Динамо» может быть поделится опытом по проведению таких смен, в дискуссии. Я не говорю, что это доклад, но я думаю, что у коллег многих вопросов, потому что многие вопросы действительно задают, что мы будем с этим детьми делать. Это такие же дети, эти дети могут также попасть к вам, просто не знают, что они стоят на учете. Здесь мы персонально готовы помочь, в том числе органы правопорядка, готовы поучаствовать и поработать в различных ипостасях. Поэтому подумайте хорошо, пообщайтесь с своими руководителями. Еще раз говорю, что мы готовы определенное количество путевок купить у негосударственного сектора, либо внебюджетные путевки. Ну, если будут вопросы к министерству, мы готовы на них ответить, но более подробно Елена Александровна, Слава Владимировна расскажут о нововведениях, в том числе об изменении нормативно-правовой базе. То, что касается софинансирования расходов из республиканского бюджета, мы вернули пропорцию ту, которая была, то есть 100% стоимости путевки для детей ТЖС, для детей одаренных, но особенность является, что дети одаренные – это только те дети, которые входят в республиканский и федеральный реестр одаренных детей. Об этом тоже будет отдельное сообщение. И из расчета 100% средней стоимости затрат в размере 937 рублей в день для детей остальных категорий детей. То есть этим самым мы сокращаем расходы родителей на организацию летнего отдыха. Я думаю, что это тоже должно дать свой результат, потому что в прошлом году было большое количество отказов, и в последний момент причем. Вот на сегодняшний день, я сегодня посмотрел статистику записи за 2 дня, у нас больше 3000 детей, 3000 родителей уже подали заявки на получение путевок. Я думаю, что более расширенную, развернутую статистику нам доцент представит, по каким лагерям уже и на какие смены поданы заявки. Но хочу сказать, что в прошлом году было абсолютно то же самое, что у нас в первую неделю мы практически все путевки предзаказали, а потом выяснилось, что на первую смену у нас не заехало больше 50%. Для того, чтобы в этом году такой же ситуации не повторилось, ну, как уже сказал, финансовые меры, ну и турцентр в любом случае, мы проработаем вопрос с колл-центром и будем обзванивать родителей, начиная там где-то, наверное, за месяц до первой смены, для того, чтобы родители подтверждали или не подтверждали, чтобы могли эти путевки перераспределить. Потому что уже идут обращения, что кто-то не успел уже какую-то путевку получить. Тут большая задача нам вместе с вами отработать, чтобы действительно те, кто заявили, чтобы дети поехали и хорошо провели время. Ну, немножко долго, но желаю нам плодотворной работы. Спасибо, Максим Алексеевич. Очень важное профессиональное напутствие. Я хочу внимание обратить, что действительно содержательные треки семинара совещания, они посвящены самым актуальным вопросам. И один из важных, на наш взгляд, вопросов – это вопрос формирования программ оздоровления, программ развития и воспитания детей, то есть программ детского отдыха. И я хочу напомнить, что в конце апреля состоится первое заседание Республиканского экспертного совета, на котором будут рассмотрены все программы детского отдыха. Поэтому, уважаемые коллеги, для того, чтобы получить информацию о проведении Республиканского совета, я очень надеюсь, что вы будете с нами работать 19 апреля. И именно 19 апреля мы вновь обратимся к регламенту проведения всех наших программ именно через Республиканский экспертный совет. Мы надеемся, что в мае мы уже получим результаты проведенной экспертизы, и вот такая официальная процедура, она определит именно старт уже реализации данного о традиционном республиканском конкурсе
летних оздоровительных лагерей Республики Коми. Конкурс проходит уже 3-й раз, и мы надеемся, что в рамках нашего с вами совещания будут представлены уже лучшие практики. Это работа второго дня нашей с вами совместной деятельности. И мы надеемся, что конкурс приведет еще больше таких. Я очень надеюсь, что профессионально вы будете удовлетворены не только содержанием, но и теми условиями, которые сегодня создаются для вас, чтобы мы все вместе с вами включились в новый процесс, который обозначен в рамках государственной политики нашей республики. Коллеги, хочу внимание обратить, что сейчас идет трансляция нашего совещания, и все спикеры будут работать вот за данной кафедрой. Но при необходимости, уважаемые коллеги, когда вы будете готовы вопрос задавать, мы камеру будем на вас переводить, чтобы вы видели, что это все-таки будет диалог, профессиональный диалог. Поэтому, уважаемые коллеги, мы будем вас сопровождать в течение всех 3 дней. Если будет необходимо задать какие-то вопросы, может, какие-то конкретные, содержательные, наши коллеги будут это все модерировать. И я очень надеюсь, что работа будет успешной. И мы с вами уже 19 апреля, когда будем подводить итоги, действительно будем осознавать, что мы пришли на новый профессиональный содержательный уровень. Коллеги, я желаю вам профессионально насыщенной работы в течение 3 рабочих дней. Спасибо, коллеги. Я передаю слово модератору. У нас модератором Людмила Ивановна Таева является. Людмила Ивановна. Хорошо. Я переслала Тане Сергеевне, и я надеюсь, что мы встретимся уже 15 апреля. Спасибо, коллеги. Спасибо. Мы переходим к непосредственно рабочим моментам. И до начала, да, содержательной части встречи я хочу обозначить некоторые организационные условия, да, нашей работы. Во-первых, все ли из вас прошли электронную регистрацию, да, на данный семинар? Дело в том, что документы, а именно сертификат участника данного семинара совещания, получат те, кто эту электронную регистрацию прошел. Поэтому, если вы этого еще не сделали, то к организаторам Людмиле Ивановне Атаевой, да, подойти и поинтересоваться, как вы можете это сделать. Следующий момент связан с аудиториями. У вас программа на руках, и я прошу сделать некоторые изменения по аудиториям. Это будет касаться завтрашнего дня. Все сделано для вашего же удобства, поэтому немножко мы меняем аудитории в зависимости от того, от содержания площадок. Итак, 18 апреля общий сбор утром будет в 218 аудитории, 2-й этаж. Таблички на дверях будут. Далее, после обеда мы расходимся на 4 площадки. Здесь тоже замена. Профильная смена РДШ площадка пройдет в 323 аудитории. Социальные проекты площадка в 204 аудитории. Досуговые мероприятия в детской оздоровительной организации 217 аудитория. И оставшиеся 2 площадки, кружковая деятельность и игровой тренинг, в 218 аудитории. Это завтрашний день. 3-й день остается без изменений. По организационным вопросам вы можете обращаться как к Людмиле Ивановне, так и ко мне. Да, Калиницкая Татьяна Сергеевна, 324 кабинет, заведует Центром развития общего образования. Ну что ж, мы переходим к содержательной части и приглашаю Казакову Елену Александровну, начальника отдела дополнительного образования и летнего отдыха Министерства образования и науки, молодежи и политики. Сейчас, секундочку. Это личные моменты.
Не нужно близко думать? Близко. Добрый день, уважаемые участники. Семинары совещания уже становятся доброй традицией. Наверное, уже третий год подряд мы в апреле встречаемся с вами на площадке КРИРО в рамках семинар совещания. Как вы знаете, уже Максим Алексеевич озвучил, подготовка к детско-оздоровительной кампании вступила в завершающую стадию. Очень много нами и вами сделано. Сформирован реестр организации отдыха и оздоровления, он размещен на сайте Министерства образования на официальном. Началась заявочная кампания 15 апреля. Прошел Координационный совет и Межведомственная комиссия по летнему отдыху при правительстве Республики Коми, на котором перед нами и вами поставлены очень серьезные, очень амбициозные задачи. Но прежде всего в своем выступлении мне бы хотелось кратко осветить все то новое, что появилось в последнее время в законодательстве в сфере отдыха и оздоровления. Как вы знаете, в последнее время данное законодательство активно усовершенствуется. Это, наверное, благодаря уполномоченному органу Министерству просвещения Российской Федерации. Что вышло за последний год, с тех пор, как мы с вами не встречались на этой площадке? В августе 2018 года приказом Министерства образования и науки Российской Федерации утверждена примерная форма договора по организации отдыха и оздоровления между детским оздоровительным лагерем и, соответственно, родителям, законным представителем. Поэтому эта форма также размещена, этот приказ размещен на сайте Министерства образования, и вы, заключая договор с родителем, за основу можете взять данную форму. Конечно, есть нюансы у всех, но вместе с тем я считаю, что необходимо руководствоваться именно этой примерной формой. Следующий момент. Приказом Минтруда также в августе утвержден профессиональный стандарт вожатого. Какие функции вожатого вы можете видеть сейчас на слайде? Это, во-первых, сопровождение детского коллектива в условиях лагеря, создание условий для его развития, для планирования его деятельности и реализации его деятельности, естественно, под руководством педагогического работника. И вторая функция – это оказание организационной поддержки обучающимся также в образовательной уже организации, также под руководством педагогического работника. Согласно профстандарту, на должность вожатого может претендовать совершеннолетний гражданин, который имеет основное общее образование или же среднее общее образование без предъявления к стажу, каких-либо требований к стажу. И следующий момент обязательный, он должен пройти профессиональную переподготовку. Об этом мы тоже будем сегодня говорить, о тех программах, которые у нас реализуются в Республике Коми, и пройти обязательные предварительные, а также периодические медицинские осмотры. В феврале 2018 года принят Министерством просвещения, разработан, принят он и подписан зампредседателя правительства Голиковой комплекс мер, в который вошли 22 мероприятия. Исполнителями этих мероприятий являются не только федеральные органы исполнительной власти, но также и органы исполнительной власти, субъектов и организаторы детского отдыха. Комплекс мер направлен, во-первых, на совершенствование нормативно-правовой базы. Что нас ждет в ближайшее время, это все обозначено. Значит, в сфере образования будут внесены изменения к требованиям, именно про 1235 Максим Алексеевич говорил, к требованиям к объектам детского отдыха в части антитеррористической защищенности. Также будут внесены изменения в порядок заполнения справки 79У. Это будет буквально в мае, скоро мы ждем эти изменения. Также мы ожидаем, что в законодательство будут внесены изменения в части установления скидки на проезд в поездах организованных групп детей. Согласно вот этому комплексу мер планируется 50% скидка. Мы эти новые изменения в ближайшее время ожидаем их выход.
Следующее, на что обращены эти мероприятия. Развитие инфраструктуры, организация отдыха детей и их оздоровления. Мы, конечно, также ждали, что, возможно, на федеральном уровне будет разработан либо проект, либо программа, которая будет направлена на развитие инфраструктуры субъектов. Но вместе с тем, согласно вот этому комплексу мер, основной вообще исполнитель этих мероприятий является субъекты Российской Федерации. То есть все происходить должно быть в субъекте. И в частности, большое внимание будет уделяться именно созданию доступной среды, созданию условий для отдыха и оздоровления детей с инвалидностью. Также говорится о том, что необходимо именно в эту сферу привлекать активно инвестиции предприятий, инвестиции организаций. И мы ожидаем, что будут преференции, налоговые льготы. Тоже говорится о том, что внесены будут изменения организаторам отдыха и оздоровления именно частным. Те, которые владеют... У нас две частные организации, с которыми мы сейчас активно сотрудничаем. Это СЛПК, Мондис ЛПК, у них лагерь стационарный, загородный. И вот про Динамо уже Максим Алексеевич сказал. Я знаю, что есть еще у нас ряд частных организаций на территории Сыктывкара, которые активно организуют лагеря. Следующий момент – это методическое и кадровое обеспечение. Здесь также ожидаемо, что будет разработан профстандарт «Руководитель отдыха и оздоровления». Будет проведен конкурс профессионального мастерства среди вожатых в течение года. Я считаю, что, наверное, будет региональный сначала уровень, на региональном уровне мы проведем такой конкурс, и потом дальше уже лучших из лучших отправим на федеральные мероприятия. И информационное обеспечение. Что они сюда вкладывают? Информационное обеспечение – это размещение в сети интернет лучших практик детского отдыха, это проведение различных семинаров, совещаний. Вот сейчас буквально через неделю будет большое российское совещание в Казани. И у нас выезжает группа с Республики Коми, представители, которые примут в нем участие. Внесены изменения в правила оценки заявок участников закупок на оказание услуг в сфере отдыха и оздоровления. И благодаря внесенным изменениям значимость нестоимостных критериев, она при оценке заявок возрастает. А это значит, что акцент сейчас делается не на цену, а акцент делается на качество предоставляемых услуг. И сегодня вопросы безопасности и содержательности детского отдыха – это безусловный приоритет. Поставщик таких услуг, он должен обладать еще определенным опытом в данной сфере. Также благодаря федеральному закону 113 внесены и созданы новые формы дополнительных преференций и налоговых льгот для работодателей, организующих отдых детей своих сотрудников. И вот сегодня уже мы можем говорить о том, что данными нормами активно пользуются и наши градообразующие предприятия. Например, Мондис ЛПК в этом году на отдых отправляет более 500 детей в лагеря на Черноморское побережье и на Минводы. Изменения коснулись также и в организации туристических маршрутов для прохождения группами туристов с участием детей. Конечно, помимо обязательного информирования МЧС, сегодня необходимо уполномоченному органу у нас на территории, это Министерство культуры, туризма и архивного отдела, утвердить и разместить у себя на сайте список рекомендованных маршрутов для прохождения их организованными группами детей, в том числе детей, находящихся на отдыхе и оздоровлении в детских оздоровительных лагерях. Если маршрут проходит в природной среде, то данный маршрут должен получить экспертное заключение маршрутно-квалификационной комиссии, которая у нас функционирует на базе нашего государственного центра по туризму. О региональных изменениях уже Максим Алексеевич практически все озвучил. Вы можете видеть на слайде, на этом слайде, что мы вернулись к старому механизму. И сегодня для того, чтобы облегчить именно финансовую нагрузку родителей, мы для одаренных детей оплачиваем путевку в полном размере, а для детей других категорий 100% средней стоимости затрат. Основной момент
изменений наших коснулся именно одаренных детей. Что такое одаренный ребенок? Одаренный ребенок сегодня – это ребенок, включенный в региональный реестр одаренных детей. В данный реестр входят победители и призеры мероприятий из ежегодно утверждаемых перечней региональных мероприятий и федеральных. Перечень региональных мероприятий включает в себе 64 различных конкурсов, соревнований по направлениям искусство, наука, спорт. Этот перечень утвержден межведомственным приказом, то есть приказ Министерства образования, Министерства спорта, Министерства культуры. Есть еще также межведомственный приказ о порядке как раз формирования реестра, регионального реестра. Органы местного самоуправления, государственные образовательные организации, организаторы различных мероприятий всероссийского, регионального уровней направляют информацию в региональный центр для одаренных детей, который у нас функционирует на базе гимназии искусств, направляют сведения о победителях и призерах в адрес вот как раз регионального центра. И региональный центр уже размещает в реестре сведения о победителях и призерах. Все приказы, и те, о которых я уже озвучила, и данные приказы, они размещены на сайте Министерства образования и науки в разделе «Оздоровление и отдых», подраздел «Памятки, приказы, методические рекомендации». С ними вы там можете ознакомиться. Отдельно мне хотелось бы остановиться на задачах, но опять же Максим Алексеевич уже вкратце озвучил основные задачи, которые перед нами ставит и правительство Республики Коми, и Министерство просвещения Российской Федерации как уполномоченный орган в данной сфере. Значит, первое – это, конечно же, разнообразность и доступность отдыха для всех категорий детей. О чем сказал Максим Алексеевич. Мы должны, помимо того, что работать с одаренными детьми, с детьми других категорий, активно привлекать к деятельности лагерей и детей с ограниченными возможностями здоровья, детей с инвалидностью, детей, состоящих на различных профилактических учетах. Если Центром по туризму сделан громаднейший шаг в данном направлении, я считаю, очень содержательно и интересно и положительный резонанс приобрели те смены, которые были реализованы ими в прошлом году и для детей с инвалидностью, и для детей профучетников, то вот при организации лагерей с дневным пребыванием на местах мы вот такой активности не видим. Я понимаю, конечно, есть ряд объективных причин, и то, что педагоги в течение всего года устали, и того, что проще работать, наверное, с детьми младшего школьного возраста, но вместе с тем задач перед нами никто не снимал. Поэтому вот предлагаю все-таки привлекать, наверное, как раз к реализации вот смен не только педагогов школ своих, это удобно, я понимаю, но вместе с тем необходимо работать и с социально ориентированными некоммерческими организациями, они есть везде, и в городах, и в сельских территориях. Привлекать, наверное, узкопрофильных специалистов, работать совместно с органами внутренних дел. Они активно идут на сотрудничество. Месяц назад я выступала на семинаре как раз по теме оздоровления отдыха несовершеннолетних детей, состоящих на подучетах. Они готовы. Они рассматривали реестр, смотрели, где у них на территории какие лагеря организуются. Они готовы совместно с вами реализовывать смены для профучета. Необходимо только желание. Я думаю, возможности все у вас есть. Следующий момент – это подбор и подготовка кадров. Об этом также, наверное, сегодня очень подробно, в частности, провожатых расскажут вам. Нам важно, да, чтобы вы все-таки избегали тех нарушений, которые в прошлом году были выявлены. Об этом представитель госинспекции по труду сегодня расскажет. И в частности, те ограничения, которые связаны с деятельностью в сфере образования. Чтобы эти ограничения, все они учитывались при подборе персонала. И, соответственно, конечно, проведение различных семинаров. Есть очень много онлайн-семинаров и в сети интернет можно найти именно для педагогических кадров, которые будут привлекаться для работы в лагерях.
Что? Александр, особенно скажите, что в прошлом году, коллеги, мы столкнулись с тем, что вожатые были с вот этими так называемыми корочками с интернет различных ресурсов, Да. и они не соответствовали требованиям. То есть официально у них бумажки официально все есть, и официально выявлял это даже в наших лагерях, которые мы покупали за пределами. Смотрели документы, заочные курсы, ну, как в соответствии со стандартом, то, что я сам говорил, там сколько, почти 500 часов вожатый должен пройти эти курсы. Поэтому очень внимательно относитесь к тем документам, с которыми к вам придут люди, ну, в должности вожатых. Госинспекция по труду Они будут будут выступать, они это отсматривают. Я не помню, в прошлом году обнаружили где-то они, да, что Ну, привлекались в ОКУТе вожатые. большое Да, количество да. было поваров с липовыми справками. Медицинские Да, справки, медицинские это тоже справки. вот большое внимание этому уделяете, потому что сейчас действительно, как сказал Максим Алексеевич, мы под таким хорошим присмотром надзорных органов, и начиная с мая месяца эти контрольные мероприятия, они будут реализовываться постоянно. Следующий момент, да, это уже перед нами ставит наше правительство Республики Коми задачу максимальный охват отдыхом и оздоровлением детей в течение всего летнего периода. Я уже говорила неоднократно, что у нас на территориях, как правило, основное это июнь. Отработали лагеря с дневным пребыванием, лагеря труда и отдыха в июне, в июле-августе штиль. 1-2 лагеря на территориях. Такого быть не должно. Все-таки планируйте деятельность, планируйте работу лагерей в течение всего летнего периода. И если нет возможности организовать полноценный лагерь, то есть различные досуговые формы. Это и походы, это и соревнования, это и сборы, это экскурсии различные. Я знаю, что сейчас тоже такая задача поставлена и перед учреждением спорта, и перед учреждением культуры работать в течение всего лета на детей. Открывать там группы кратковременного пребывания, какие-то мастер-классы. Поэтому также призываю всех организаторов, именно как раз уполномоченных органов муниципалитетов, взаимодействовать и с учреждениями культуры, не быть обособленными, а все-таки совместно организовывать эту деятельность. Ну и, конечно же, одна из важнейших задач – безопасность. Это как раз вот и подбор кадров, и инфраструктуры, и медицина, и санитарная безопасность. Я не буду напоминать, все знают об этом, но еще и нас ждет выступление здесь представителя Роспотребнадзора о том, что лагерь обязательно должен работать с заключением о соответствии деятельности. Должен получить это заключение в обязательном порядке. В завершение своего выступления мне бы хотелось пожелать всем успешной и безопасной оздоровительной кампании. Спасибо за внимание. Вопросы? Коллеги, есть ли вопросы? Есть такая счастливая задача. Напрямую. Вопросов нет? Спасибо. Так, по опыту прошлых лет, опять же, да, то есть центр, так коротко уж, простите, да, значит, берет на себя такую обязанность, да, некоторые материалы все-таки, да, аккумулировать, те, которые мы сегодня услышим, и их вам предоставим. Так, Виктория Александровна, мы ждем и приглашаем к выступлению Корчижинскую Михаилу Олеговну, начальника отдела по организации круглогодичного отдыха детей и подростков Республиканского центра детско-юношеского спорта и туризма. Добрый день, уважаемые коллеги. В начале своего выступления я бы хотела прежде всего назвать телефончик, номер телефона нашей горячей линии, которая круглосуточно работает и принимает все ваши вопросы, особенно в первую неделю, когда у родителей пока еще есть непонимание и большинство вопросов. Запишите 8 922 599 63 33. У этого же номера есть короткий номер 466 333. Повторю, в первое время работы мы принимаем звонки круглосуточно.
Ну, так скажу, чтобы разрядить обстановку, скажу, что вчера даже от родителей вопросы были в час ночи, касающиеся работы государственной информационной системы, при помощи которых они подают заявления. Но отвечу сразу, может к вам такие обращаются, что в ночное время, конечно, у нас сотрудники не имеют возможность увидеть работу компьютера, поэтому в нерабочее время мы отвечаем только на орг-вопросы, а все остальные вопросы просим вас и призываем тоже родителей озвучивать нам в рабочее время. Телефон центра, кто не знает, запишите 301 677, это приемная, и секретарь переключит вас по всем интересующим вопросам. Также у нас есть изменения в руководстве лагерей, тоже хочу, так как выступаю первым представителем турцентра, хочу озвучить директора детского оздоровительно-образовательного центра Гренады Марину Михайловну Василенко. Сейчас Марина Михайловна представится. Все, кто желает задать ей вопросы в личном порядке, она также вам озвучит все программы, потому что, наверное, я не буду столь конкретно останавливаться уже пунктуально на каждой программе. Обменяйтесь телефончиками, чтобы напрямую общались. И, наверное, Любовь Семеновна, в мечте остается Рочева Любовь Семеновна, просто не вижу в зале, но она тоже подойдет чуть попозже, она всегда на телефонах. Ну и, наверное, детский оздоровительный лагерь «Чайка» на сегодняшний момент нам представит Татаева Людмила Ивановна. Она является модератором данного семинара. То есть по «Чайке» на сегодня все вопросы можно задавать и общаться с ней. Это вот что касается орг-моментов. Ну и теперь приступим. Значит, в 2019 году в Республике Коми продолжает работать механизм организации оздоровления и отдыха детей, в соответствии которым оператором организации и отдыха детей за счет республиканского бюджета является наш Центр детско-юношеского спорта и туризма. В механизм проведения летней кампании наш Центр совместно с Министерством образования, науки и молодежной политики Республики Коми заложен ряд новых подходов и решений. Вот в частности, на основных из них мне бы и хотелось остановиться. Всего в 2019 году по программам Центра мы будем оздоравливать порядка 10 тысяч детей. Соответственно, наибольшее внимание мы, конечно, уделим загрузке наших стационарных оздоровительных лагерей. Это Гренада, Мечта и Чайка, расположенных в Сыктывдинском районе Республики Коми. Также с удовольствием отправим ваших детей, сейчас я назову эти детские оздоровительные организации в средней полосе России. И на выезде это Черноморское и Азовское побережье нашей с вами Российской Федерации. Итак, в наших лагерях местных мы оздоровим порядка 4500 детей. Также будут подключены, и вчера вам уже ушло распределение в детский оздоровительный лагерь «Орленок». Кстати, тоже пользуясь случаем, прошу вас до сегодняшнего дня, до вечера отправить ваши заявки и уже объявить, что называется, торжественно вашим руководителям и заинтересованным лицам. Завтра с утра на сайт, в электронном виде у родителей появится возможность подавать свои заявки также в этот лагерь «Орленок». Мы тоже будем отправлять в детский оздоровительный лагерь на базе санатория Лозы. И чуть позже, я думаю, что в этот список еще присоединится к нам лагерь Олимп. Но забыла назвать, что уже тоже проходят конкурсные процедуры на лагерь с дневным пребыванием «Юный динамовец». Вот уже коллеги, которые выступали раньше меня, они озвучили о том, что этот лагерь очень активно и очень хорошо справляется с программами и проблемами, так скажем, с программами трудных детей. Всего в Республике Коми мы постараемся оздоровить более половины, то есть это 5000 детей. Ну, теперь, наверное, перейдем в среднюю полосу, в которую мы отправим порядка 1200 детей. Запишите, пожалуйста, эти организации, которые будут принимать. Это в Вологодской области детский оздоровительный лагерь на базе санатория Бобровникова. Дальше будет Республика Чувашия, детский оздоровительный лагерь на базе санатория «Лесная сказка». Кому нужны будут конкретные телефончики этих руководителей лагерей, либо программы, во-первых, у нас есть все на сайте, во-вторых, после выступления я могу каждому ответить, либо дать эти телефончики. И в Кировской области уже второй год ребят будет встречать детский оздоровительный лагерь на базе санатория «Сосновый Бор». Продолжим. На территории Черноморского и Азовского побережья России мы повезем порядка 3800 детей. Это составит, кстати, уже 38% от общего количества.
И сейчас я вам перечислю также лагеря. На Азовском побережье это будет традиционно уже, ну, наверное, год 3 или 4 мы отправляем детский оздоровительный комплекс «Спутник», Ростовская область, Неклиновский район. Также традиционно отправим в Черноморскую Зорьку. Это лагерь, расположенный в центре города Анапа, Краснодарский край. И в Геленджикском районе детей будут встречать детский оздоровительный лагерь на базе санатория «Солнечный». И Приморский – это село Кабардинка. Приморский к нашей республике, так скажем, уже подключился с середины прошлого года, активно себя зарекомендовал, и многие из вас уже знают и просят путевки в этот лагерь. Также остановлюсь на традиционной отправке детей с трудной жизненной ситуацией. Наш центр отправит порядка 30%, что будет составлять 3000 путевок. Детям-сиротам которые находятся без попечения родителей, то есть под опекой, также мы выделили путевки в процентном соотношении, они получили 35% на территории Черноморского и Азовского побережья, 35% в среднюю полосу и 30% на территории Республики Коми. То есть в зале сидят специалисты, которые непосредственно этим занимаются, наверное, они это уже увидели и почувствовали. То есть и уже успели сегодня задавать вопросы. То есть этой категории детей путевки выделяются всегда целенаправленно и отдельно. И вы уже в распределении конкретно видите для них отдельно. То есть это сделано специально, чтобы дети, которые находятся в трудной жизненной ситуации, без, так скажем, без категории опекунов, не претендовали на эти путевки. И у опекунов было право воспользоваться вот этими путевками, в процентном соотношении которого я назвала по лагерям. Так. В этом году, так же как и в предыдущие, центр будет осуществлять организацию перевозки отдельно, без контрагентов. И в настоящее время уже повторю, что закончены конкурсные процедуры на все детские оздоровительные лагеря и также на осуществление транспортной перевозки. Доставка детей к месту отдыха и обратно будет организована специализированным детским железнодорожным транспортом, то есть это специализированные эшелоны и автобусами с соблюдением всех необходимых требований. Так, в настоящее время я хочу также сказать, что в местных оздоровительных лагерях Гренада, Мечта, Чайка уже в основном закончены ремонтно-строительные и монтажные работы. Отдельно у меня тоже я хотела остановиться на механизме софинансирования, но коллеги с Министерства образования вам это рассказали. Сейчас я вам покажу это на примере уже, что касаемо конкретных цифр. То есть я вам сейчас назову стоимости в наши детские оздоровительные лагеря. Остановлюсь отдельно на том, что в этом году у нас включены в стоимости путевок, я опять же про наши лагеря, пока про местные, расскажу, что включена стоимость трансфера от города Сыктывкара и от станции Микунь. То есть если раньше ваши группы выходили у нас в Микуне и до наших лагерей мы брали отдельную стоимость, то сейчас это все включено уже в калькуляцию стоимости лагерей. Запишите, пожалуйста, что в Гренаду новая стоимость, опять же подчеркну в этом году новшество, с трансфером от города Сыктывкара составляет 27 300. Это полная стоимость. Сейчас мы остановимся, сколько из бюджета и сколько будут доплачивать родители. В лагерь «Мечта» полная стоимость 23 100. В «Чайку» 24 150. Это что касалось трансфера от Сыктывкара. Теперь, если ваши группы едут до Микуня, Гренада будет стоить 28 056. Это в рублях говорю. «Мечта» 23 856. Все это без копеек, 0 рублей. В «Чайку» 24 906. Вот и теперь давайте разберемся, что будут платить родители, а что непосредственно бюджет. Бюджет на каждому ребенку в день дает 937 рублей. Соответственно, на 21 день родитель данного ребенка получит 19 677. Ну вот теперь вычитайте, у меня первая Гренада 27 300, вычитаем 19 677, но я грубо скажу, 7 500 заплатят родители, либо вы, либо управление образования, ну, если так можно сказать, которые владеют данными средствами. Я знаю, что в зале сидят тоже спортивные школы, они могут тоже вложить свои средства, если таковые у них имеются.
Если кому будет интересно такой же механизм, касающийся одаренных, я почему сейчас эту категорию не вспомнила, потому что в местные лагеря, как правило, этих путевок очень мало, и вы стараетесь детей одаренных отправить, конечно, и оздоровить. Наших северных детей нужно отправить на море. Ну, кому, повторю, интересно, и это надо, это действительно правильно, я потом это все скажу. И, кстати, 900 рублей мы возьмем с автобуса, ну, вернее, за ребенка, сидящего в автобусе, только если он отправляется на юг, от станции Сыктывкар до города Микунь. Это, повторю, не в наши лагеря, это если он отправляется на юг. Ну вот по циферкам, наверное, все. Повторю, что путевки также в этом году, ну, новшество, вернее, уже прошлого года, но остановлюсь, что путевки для воспитанников социально-реабилитационных центров для несовершеннолетних на территориях наших с вами городов, они тоже есть, распределяются целенаправленно, они у вас входят в категорию детей, дети, находящихся в трудной жизненной ситуации. И в случае письменных, только повторю, в случае письменных отказов от путевок детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, данные путевки мы вам рекомендуем перераспределять детям, находящихся в трудной жизненной ситуации в рамках выделенной вам квоты. Ну и совсем кратко остановлюсь на новшествах программ, которые, повторю, есть тоже описание и на нашем сайте, и мы вас ждем в гости и для работы в нашем центре, там все отделы, вам тоже, вот представители этого отдела тоже сидят в зале, тоже можно пообщаться, Людмила Ивановна, Юлия Петровна была, уже не вижу, Юлия, это представители педотрядов, они вам тоже все расскажут. Самое главное, что хочу сказать, в этом году совместно с министерством проводится на базе лагеря «Солнечный» театральные каникулы. Это вот опять же туда, куда, ну, как мы советуем, рекомендуем вам отправлять ваших детей одаренных. И это с Министерством образования, проводящая, так скажем, курирующая организация Республиканский центр дополнительного образования. И также традиционно мы отправим в лагерь «Солнечный» смену Радлон, это куратор Министерства национальной политики и Дом дружбы народов. Профильные смены для детей-спортсменов, которые будут, родители которых будут обращаться к вам, вы их отправляете в Министерство спорта, у них целенаправленная квота, я не увидела в зале представителей, но тем не менее хочу сказать, чтобы вы, так скажем, выделенные вашему муниципалитету путевки, старались им не выделять, потому что, повторю, у них целенаправленно, они пойдут также в 4 лагеря на морских побережьях, я потом вам тоже расскажу. И хотела сказать, что в летний период в наших оздоровительных лагерях пройдут, сейчас назову, просто назову название смен. Традиционно пройдет в Гренаде азбука 4 вершин. Художественной направленности, это я про Гренаду, будет новая смена «Наследники творцов». Социально-педагогическая направленность «Навигатор профи», новые смены. Форум. В Мечте будет «Киноакадемия», «Наука добра». И уже в Чайке будет новое поколение спорта. Конкретно, повторю, не буду останавливаться, все это есть. Отдельно, может быть, также отдельно, как ежегодно, остановлюсь на сопровождающих лицах. То есть недавно в марте в центре прошел семинар. И участники, которые приняли обучение, они будут пользоваться в приоритетном, так скажем, виде, когда мы начнем отправлять, либо формировать списки сопровождающих. Тоже запишите, отдельно центром создан оздоровительный портал, маленькие английские буквы, я произнесу его «Лето 11», но маленькими английскими оно пишется leto11.ru. Это для вас и ваших родителей, там каждая смена выделена, каждый выделен лагерь. Очень мы вчера заходили. Вот, Людмила Ивановна мне подсказывает, что я забыла особое новшество сказать, что хорошая смена в Мечте, в первую смену будет служба России. Вот сверху, о чем я и говорю, да, leto11.ru английскими буковками. Ну, про смену тоже я, кстати, забыла сказать. Людмила, добавить что-то хотите, да? Да, я хочу сказать про этот сайт. Да, на этом сайте есть не только местные лагеря, да, очень хорошая помощь, когда каждому родителю всегда очень трудно объяснять. Отправляйте на сайт leto11.ru. Детские лагеря открываем.
Смотрите, да? Информация. Да, все лагеря. Республика Коми, Гренада, Мечта, Чайка. Да? Открываем дальше. Черноморское побережье, ну, здесь высвечивается. То же самое. Черноморская зорька, энергетик, солнечный, приморский. То есть и Открываем подробнее, да, вот новый лагерь, приморский, замечательный лагерь. Фотографии. Отдельный пляж у них. Расположение, проживание, все организационные моменты. Есть стоимость путевки. Да, правильно? Вот так удобно, видите? Угу. И это по каждому лагерю. Кроме этого, как получить путевку? Видео. И сразу ссылки все здесь. Все ссылки. Информация для родителей. Какие дети относятся к категории одаренные дети? Дети тяжестные, другая категория. Какие документы? Все, что необходимо. Контакт. Все телефоны тоже. Ну, понятно, что времени с каждым родителям разговаривать нет. Пожалуйста, ознакомьтесь с сайтом, покажите вопрос. А часто лагеря? Еще раз, какие лагеря? Часто. Но смотрите, на этом сайте только лагеря, те лагеря, организации, с которыми у нашего центра заключен договор и на которые мы имеем право тратить республиканский бюджет. Она с нашим лагерем тоже заключена. Но это сделано только еще вчера, и мы не успели это внести. То есть ранее, чем у нас с вами заключен договор, мы не имеем права пользоваться этим. Он обязательно будет. Он обязательно будет. Я же привела пример, что с завтрашнего дня, если сегодня все муниципалитеты удачно и до вечера закинут, сделают заявки, то завтра с утра, 18 мы уже всем сказали, этот лагерь появится и на сайте, соответственно, и в системе. На сегодня, да, там возможности еще нет, потому что все муниципалитеты еще собирают заявки. То есть пока наш центр не получит отказы либо какое-то количество путевок, мне трудно сделать раскладку на всю республику. Продолжим. И, еще по вопрос. какому принципу вот эти лагеря составляются? Ну, допустим, и все ли вы назвали лагеря самые крупные? Допустим, Йошкар-Ола, Яльчик, есть такой лагерь? Куда бы наши пацаны хотели выехать, но почему-то его в реестре нет. Я вам скажу, на основании конкурсных процедур, которые официально на сайте проходят, значит, вами называемый лагерь Йошкар-Ола там не участвовал. Не участвует. Да. То есть мы же не можем всю республику призывать, заставлять. Они к нам выходят. У нас по рейтингу цен, по правильности заполнения документов и по времени поступления документов у нас формируется наш перечень, на основании которого мы имеем право использовать республиканский бюджет. То есть если у вас какие-то, так скажем, личные заинтересованности поехать в этот лагерь, вы этим коллегам все укажите. Это все делается официально, проведение конкурсных процедур. И на последнее, на чем я хотела обратиться к вам, это правильность заполнения форм списков. Нашему отделу очень трудно ежегодно, и у вас, и у нас, и у родителей проблемы. Почему мы так поздно даем договора? Почему родители так поздно это получают? Потому что у нас программа составления договоров с родителями, законными представителями, и без заполнения всех граф нам компьютер просто программа не принимает. То есть после меня сегодня будут выступать представители уже МВД, они у нас запрашивают информацию, графа называется «Основание постановки на профилактический учет и краткая характеристика ребенка, если он там стоит». То есть если вы думаете, что у вас этой информации нет и она не важна, все равно ставьте прочерк, повторю, потому что программа у нас этого не принимает. Ну вот, наверное, и все, что я хотела вам показать. В основном, конечно, это лагеря. Вот лето 11.ru это замечательная вам подсказка, которой вы можете пользоваться. И телефоны, и адреса, и описание. Все там есть. Теперь готова ответить еще на ваши вопросы. ЦСМ, они тоже ТЖ используют квоту? Я только назвала, да, я сейчас вам выделю, как они называются. Я сказала, что да, путевки для воспитанников социально-реабилитационных центров для несовершеннолетних, они включены в квоту детей, да, квоту ТЖСников, да. Если вам обращаются, у вас, конечно, не родители у этих детей, а руководители этих учреждений к вам обращаются. Да. Нет. Нет, отдельно получают путевку только дети опекунов, только у которых есть дети под опекой и попечительством. Центров такой приоритета такого нет.
Есть вопросики? Дорогие друзья, уникальная возможность задать все интересующие вопросы любой коллеге. И последний вопрос еще. Вот если у нас, допустим, район расположен так, что нам неудобно не с Нифами ехать, к примеру, да, вот допустим, Кажмудов, а денежки уже включены, это никого переплачивают родители. Это никак нельзя учесть. Ну вот у нас, к сожалению, все в основном, ну вот просто Светлана Альбертовна с Усть-Фимского района, расположенного рядышком, вам действительно неудобно. А мы переплачиваем, они, получается, за бизнесами платят, и еще плюс вот то, что... Ну, калькуляция, к сожалению, она одна, но и не предусматривает выделение вот этой вот цифры. То есть они должны и за то заплатить, и за себя. Да, да. Они должны приехать с Сыктывкара, ну, либо уже в Микуне, вам, наверное, ближе, оттуда мы их заберем бесплатно. Стоимость путевки. Угу. Так что приходите, наш центр расположен, кто издалека приехал напротив. Мы сидим до вечера, примем все ваши еще вопросы, кто сейчас тут у вас еще созреют вопросы. Приходите, мы все ждем с гостей. Гости и для работы. Все тогда, да? Спасибо, благодарю. Я предлагаю перерыв до 11:15. Находящийся в ЦСС категории. Они хотят кондиционер. А министерство тоже всегда это мало. Нет, они просто каждый по школам, это сейчас реестр общий будет создан, отдаленных детей. Смотрите, в целом туризм, как вот общался с ними. Отдаленный и неотдаленный. Если у каждого разница, если спортсмен через день в школу может иметь, то берут 19 677 отдаленных. Полная путевка написано 10, Хорошо, а из них преступник отдает 15 676. Здесь какие-то малые. То есть, если ты в отдаленный список не попал, родители будут отмечать полностью. Не все, что 19, и полностью 19. Нет, я прошу давно. Если в администрации ты есть, хорошо, тогда у нас будет модератором будет Минскош, а на нее будут выходить родители. Нет, никто не может. У нас получается по школам в любом случае все министерство в центре туризма. Вот такая и уже центр по туризму сейчас договор с родителями и уже выводит это все дело. Министерство просто свою квоту реализует. А вот для этого мы заявку давали все. А заявку там называли, исходя из того, как подашь Каждый год, да. Я сейчас заново спускали, которые критерии попадал. У нас определенное количество у нас вообще нам человек, у нас вообще нам под эти критерии попадать 10 человек. У вас потом... Сумма тоже такая.
Они сейчас это место основы, если не смотрят ответ, начнут заставлять идентификации, где действительно работать, чтобы почему посредник то есть нас все равно вот сейчас если мы попадаем на ставить вести его Как они, получается, работают? Или мы должны идти в отпуск и идти? то есть надо будет Если отдаленный, 50 убирают. Сказала, что им сказали, что то есть 29, 21 здесь? А это не хочет? То есть вы нулевую подали, да? Вы нулевую подали, да? Пусть я дома значит. Я не видела. Я вот все была. Почему получилось, что руководитель Вам настолько трудно собрать группу, почему группу нужно разделять. Собрать группу, на деле была вся логистика, и группа лежит бюджет. Что не 1, 2, 3 их было, а группа. это в этом году. Нет, вы посчитаете, знаете, что в прошлом году 118 первых, это там с вами март, знаете, меньше. Но это точно есть это будет. Строго только далеко уже вернули в прошлом году с СРСР. А мы едут, мы сами возвращаемся немножко в Брюссель, работаем 24 америки. Даже если которые хочу, чтобы так сегодня. Кому может взять ролик, раньше меня. Вы вчера его на подписи, не подписали еще. Что? Я привезла привезли 5 Давайте сначала. Значит, не попадает без скольки. Нам учет КПД, я прошу забрала ходатайство с ОВД, и вот этот номер справки. У нас еще есть дети, и изучала на всех патологических еще этот ребенок не КПД, а только внутришкольный. Вы знаете, сколько на что? Да. Какая мама должна быть? Никакой, он не какой до той поры, но если он, поехать наша, он находится. Это первая ступень, которая как бы не фиксируется даже в этих вещах. Нет, мы же каждый пишем, что значит, вот эту справку надо, а без справки, кто что? У меня не было в прошлом году такого, то есть у меня были вот эти копии, когда все были КВД, все были КВД, социальные, На своем первом школе, школьном. потом,
Я знала, как вы поставили на учет, как мне была гарантия бесплатного учета. Вот это как бы другой момент, я тоже Что, а гарантия? А другой гарантия? Я думаю, Вот как он сделал, что тоже там не мешался, на самом деле, так и очень много. У нас к сожалению, должны были, что они не держались. А вообще родители инвалиды не считаются, да, в жизни, да? Там есть другие пациенты, которые смертельно там, а они учатся и другие. А вы сейчас в законе не должно быть Слово другие. А написано про как. Я говорю, даже экстремальные, а подавшиеся до экстремальных, тоже не проказывает. А что? Конкретно отношения. Я бросала их, там, смотрели, вот этими категориями, как проверяли это вообще? То есть закон общий. Я ничего не считаю. Каждый район, каждый специалист. Но я, например, социально неблагополучные семьи. Я, например, беру соцзащита, я подпишу, что это не нуждается, но они также неблагополучные. И не признают документы. Пару справок добавим. Одна-две мы позволяем себе и справки прокатываем. А так мы не знаем, как это проверять. А у нас две таких. Вот эти все служники, движенники, мы просто туда-сюда детей гоняем. Как можно Черноморск, это понятно, а солнечный сюда-сюда. У меня солнечный а у вас основной формы, если знаете, что у вас есть на начало, какие есть свободные начала, на первую смену основного. А, кстати, наши родители заполняют, и там в списках попадающих сроки все подряд. Не все не Все сроки выпадают, да? У которых у вас нет, да? Да. Все равно Проверили, да? Ну, я еще раз сама проверила, но у нас не совпало. У нас, слава богу, больше не могут регистрироваться. Хорошо, я проверила. Хорошо, что было такое, правильно. Посмотреть на эти случаи, особенно с основной год, потому что почему-то, мне кажется, у нас сначала с основной планету год. А, это просто открыли. А, так вот, да? Может быть, я по основному году это говорю. И так вот, эта семерка стоит у всех.
Все, хорошо, наверное, только я ее и увидела. Вот мы на 20 раз делили, что родители имели право. И, кстати, таким макаром мы сейчас просто имели. Тогда напишу письмо, а то мы вообще не заглянем в это. А я сама Тем более близко. Майские праздники, там дома. И еще, очень там такая колбаса, там нужно как-то можно прошлогоднее подарить в Геусу. Да, я вот тоже. Они у нас уже там уже 520 Ну, конечно. Это пойдем через Сергея, потому что это какой-то фильм он сказал. Я не выходила. То есть Сергей выходит. Это уже начать хорошо. Потому что у меня тоже, я начну снимать. Это как 520 найдешь, Я зашла, я начала. А я нажала 17 год. Меня до меня куда-то никуда я не зарегистрировала. Потом 19 год. Спартан они так выгружают. Я уезжаю в телефончик горячей линии, Сергей у нас всегда в центре, конечно, рабочий вечер. Нет, ну сейчас мы еще позвоним. Пусть будет рабочий. Как ничего не слышно, не звонят. Сейчас сидят, а нечего делать. Есть животное академия. Если скажете это, дальше не Так у они меня все дочери поменялись в школах, пришли рубли, звонят, а я все сама не я все больше не я не понимаю, я же не вижу, что они где есть животное академия, там же надо ставить ручку, а дальше через каждый этот файл и второй файл. И где категория, там нажимаем ПЖ, то и это путает людей, наши быстрее, чем с телефона, говорят, уже сами. Вчера мы хотели подтверждаться. Они теперь они же увидели там 5 дней где-то. И они не могут подтверждаться. Мы еще эти подтверждаться за меня. Да. Да. Порядочно. Это же другая понимаете, это такая же норма. Одни и те же ребята. Понятно. Так что пока на месте, пока приехали, люди на семинаристы, все ответят, всем показывает Сергей. Вот я классно показывала, тоже плохо. Класс только первый класс выходит. Класс нормально показывала. Она потом показала, значит, либо цикл, либо вы, то есть кто-то не забил эти классы. Класс не надо забивать, потому что когда я увидела справку, класс обязательно указано, потому что эпидемиолог смотрит на класс, дает разрешение, если ребенка что-то в этом классе ребенок находится, он не может дать. Класс нужен, а мы теперь в Украине вытаскиваем. У каждого родителя я прошу уже внизу написать статью. А то, что которые там приходят вот это уведомление, да, все равно просто приходить и писать, они даже вас не можете свою информацию, если ты долго знаешь, конечно, это не так, но мы делаем а бумага да, а может а одаренным не добавили, очень мало в реестре. 116 человек. Каждый год и проезд. И сейчас уже одаренность подняли. Акцент тоже будет делать. А вот видите, она отправила, она не могла
каждый они попадают на интернациональный. У них в коллективе 24 человека. А там достаточно одного, они хотят все проекты. Все 20 членов, все зарегистрировались, а путевок все. И они попали в первые 7. Все одаренные, а оставшиеся 17 достаточно Представляем начальника отдела комплексной безопасности Министерства образования и молодежной политики Республики Коми Быстрову Викторию Александровну. Сейчас представление, наверное, уже не собирается, да? Не знаю. Так, ну что, уважаемые коллеги, мой вопрос он посвящен обеспечению комплексной безопасности в период проведения летней оздоровительной кампании 2019 года. Я думаю, что этот вопрос он неоднократно звучал в отношении именно этого направления деятельности, в отношении, в принципе, всех образовательных организаций. Мало что здесь у нас меняется и мало что у нас происходит, да, в этой связи. Единственное, что хотела бы сказать, что у нас все эти мероприятия, будь то образовательный процесс или будь то летняя оздоровительная кампания, все мероприятия у нас зашиты и осуществляются в рамках приказа Министерства номер 707 от 30 июля 2018 года. Это о комплексной безопасности организаций, осуществляющих образовательную деятельность в 2018-2019 учебном году. Все мероприятия там прописаны. В этом году у нас этот приказ прямо разбит по направлениям. Каждый ответственный за направление, будь то пожарная безопасность, антитеррористическая защищенность объектов образования, будь то информационная безопасность, безопасность дорожного движения, все мероприятия прописаны по направлениям. И поэтому именно этим документом мы в первую очередь и руководствуемся. Так как у нас уполномоченным органом по организации летнего отдыха и оздоровления в республике является Министерство образования, поэтому у нас, как, наверное, Елена Александровна говорила, функционируют два межведомственных органа. Это Координационный совет по летнему отдыху и оздоровлению и Межведомственная комиссия по обеспечению, по профилактике правонарушений, предупреждению чрезвычайных ситуаций в организациях образования и отдыха детей и обеспечению безопасности организованных групп детей по маршрутам их следования к местам отдыха и обратно.
Эта комиссия, как вы, может быть, знаете, она была создана в 2015 году по поручению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина после трагических событий, которые произошли в Карелии, да, когда дети утонули. И вот эта комиссия, она призвана не только рассматривать вопросы комплексной безопасности в местах отдыха и оздоровления детей. Мы распоряжением главы Республики Коми расширили полномочия этой комиссии. Сейчас эта комиссия рассматривает комплексную безопасность и на объектах образования. Ну и кроме этого, эта комиссия, она у нас регионального уровня, она направлена на то, чтобы экстренно, может быть, даже в рамках каких-то суженных заседаний этой комиссии рассматривать критические ситуации, которые могут повлиять на летнюю оздоровительную кампанию. Такие прецеденты в рамках прошлого года у нас были. Мы собирали межведомственную комиссию, решали вопросы. Именно функционирование этой комиссии и принятие вовремя управленческих решений на уровне республики нам позволило в прошлом году не допустить срыва летней оздоровительной кампании в некоторых лагерях. Поэтому мы, понимая те задачи, которые возлагаются на эту комиссию, мы рекомендовали муниципалитетам, органам местного самоуправления на своем уровне создать муниципальные межведомственные комиссии по образу и подобию, для того, чтобы можно было на уровне муниципалитета в некоторых случаях такие решения принимать. В состав межведомственной комиссии, безусловно, я не буду перечислять, входят все территориальные отделы федеральных органов исполнительной власти. Естественно, входит уполномоченный при главе, уполномоченный по правам ребенка Республики Коми, сейчас другое, да, наименование этой должности. Раньше был уполномоченный при главе, а сейчас просто уполномоченный по правам ребенка Республики Коми. Да? То есть это не при главе, это абсолютно самостоятельный человек, ответственное должностное лицо, которое отвечает за это направление. Входят представители органов исполнительной власти Республики Коми и Министерства образования, естественно, здравоохранения, культуры, соцтруда, Комитета Республики Коми гражданского обороны чрезвычайных ситуаций. Возглавляет комиссию, как и в прошлом году, у нас заместитель председателя правительства Республики Коми Наталья Алексеевна Михальченкова. И межведомственная комиссия, я вам уже говорила, она решает вполне определенные задачи. В рамках обеспечения комплексной безопасности объектов в данной ситуации отдыха и оздоровления детей, мы уже с 2017 года разработали и в 2018 году актуализировали стандарт безопасности таких объектов, безопасности отдыха и оздоровления детей в летних оздоровительных организациях. Этот документ у нас есть на сайте министерства, вот, поэтому этим документом мы и руководствуемся. Он носит рекомендательный характер, но он разработан и актуализирован с учетом мнения как федеральных органов исполнительной власти, так и региональных, да, органов исполнительной власти Республики Коми. Поэтому можно как бы смело этим документом руководствоваться, потому что в его разработке принимали участие МЧС, Роспотребнадзор, Минздрав и так далее. То есть вот эти все органы, безусловно, они там задействованы. Мы прекрасно понимаем ту нагрузку, которая сейчас ложится на муниципалитеты, на подведомственные учреждения в части исполнения требований к антитеррористической защищенности объектов образования. А так как у нас практически все объекты отдыха и оздоровления детей, они равно, я бы поставила, да, объекты образования, то, соответственно, эти требования постановления 1235, они распространяются и на эти объекты тоже. Поэтому у нас сейчас в отношении государственных объектов проведена огромная работа. В 2018 году 80 миллионов было выделено на эти цели. Практически, за редким исключением, например, таких мероприятий, как ограждение, может быть, где-то не хватает охранного освещения там, и так далее. Практически по всем объектам полный спектр мероприятий по приведению в соответствие требований к АТЗ мы провели. Да, и сейчас ведется работа по актуализации паспортов безопасности. Фактически во всех паспортах мы рассчитываем увидеть резолюцию комиссии соответствует требованиям. Если речь идет о муниципальных объектах, то в прошлом году на все муниципальные объекты у нас были выделены средства в объеме
30 миллионов рублей. Безусловно, это очень мало. Да? И за редким исключением такой же вывод можно сделать в отношении муниципальных объектов. Я хотела бы, чтобы вы довели до своих руководителей, начальников органов управления образованием и так далее, о том, что уже фактически предварительное распределение субсидий в 2019 году, 200 миллионов рублей мы распределяем, оно будет доведено. Мы ждем, вот-вот у нас будут утвержденные правила распределения субсидий, и, соответственно, до начала летней кампании мы сейчас уже будем собирать заявки на эти субсидии от органов местного самоуправления. Нам важно очень быстро это сделать и сформировать направление этих субсидий для того, чтобы можно было быстро все мероприятия выполнить. Идеальный вариант, конечно, это сделать до летней кампании, но так как у нас с Министерством финансов немножко затянулась история по правилам, мы были не согласны с ними, с их предложениями, они были не согласны с нами, но наконец-то мы их убедили, что нужно сделать именно так, а не иначе. Но поэтому сейчас немножко смещается срок освоения этих субсидий. Я очень прошу довести до начальника управления образования и не затягивать с этим процессом. Кроме того, в каждом паспорте безопасности у вас есть план межведомственного взаимодействия в случае возникновения каких-то ситуаций, связанных с терактами, с ложными вызовами и так далее. Он так и называется, этот план, по вопросам безопасности объектов, по вопросам противодействия распространения идеологии терроризма и экстремизма. Вот, поэтому этим планом мы руководствуемся. Те учения, которые у нас проходят в муниципалитетах, а в этом году уже у нас было 2 таких учения. Это у нас Усть-Цильма и Усинск. 2 у нас муниципалитета уже приняли участие в этих учениях. Поэтому мы поняли, что в некоторых случаях вот этот документ, он не является рабочим инструментом. То есть, когда, например, были ложные вызовы, вы знаете, наверняка читали в СМИ, если кто-то из других муниципалитетов, тогда у нас школы Сыктывкара, да, образовательные организации получили тоже сообщение о том, что какие-то действия террористического характера будут выполнены, осуществлены в отношении этих объектов. Вот тоже нужно было в первую очередь руководствоваться этим документом. Да? То есть если возникает какая-то нештатная ситуация, сразу берем этот документ, там в первом пункте сразу написано, кого нужно информировать, что делать дальше. Теперь непосредственно в отношении объектов отдыха и оздоровления детей. Мы, как и в прошлом году, говорим о 3 этапах, которые мы берем в работу. Это подготовка, приемка и безопасное функционирование. В отношении подготовки мы на уровне муниципалитетов и на уровне республики окончательное решение о готовности будем принимать на межведомственных комиссиях. Такая межведомственная комиссия у нас традиционно состоится, республиканская, в конце мая. В конце мая мы должны будем понимать в отношении всех объектов как государственного уровня, так и муниципального. Поэтому большой такой посыл муниципалитетам для того, чтобы такие комиссии заблаговременно состоялись. В помощь всем и государственным учреждениям, и муниципалитетам мы, как и в прошлом году, направим приказ об организации и проведении оценки готовности к летней оздоровительной кампании. Единственный нюанс: в прошлом году мы направили приказ, и форма акта, она была каждым учреждением или муниципалитетом разработана самостоятельно. Мы поняли, что возникли сложности. Несмотря на то, что как будто у нас есть акты готовности образовательных организаций к началу учебного года, да, которые, в принципе, можно было взять за основу, но мы поняли, что с летним отдыхом и оздоровлением возникли сложности, и эти акты, они представляют собой, знаете, вот кто бы что гораст. Вот. Для того, чтобы унифицировать этот подход, мы сами эту форму акта уже разработали. Мы разработали уже проект этого приказа, и до конца недели этот приказ будет подписан, согласован с всеми. Мы направим ваш адрес для того, чтобы вы взяли его в работу, взяли форму акта и уже по нему начали работать. Что важно, когда в конце мая состоится у нас заседание межведомственной комиссии,
Безусловно, мы должны будем понимать полную картину в отношении оценки готовности всех объектов отдыха и оздоровления детей. В прошлом году у нас были нюансы в отношении 2 муниципалитетов и 1 нашего подведомственного учреждения, когда такие акты не были подготовлены. И это очень строго спрашивала с нас председатель этой межведомственной комиссии. Значит, в этом году мы рассчитываем, что направим вам в форму акта, сложности не возникнет с его заполнением. Комиссионно вы примете решение и такие акты подпишете. По приемке объектов, таким образом, мы сейчас уже начинаем работу по подготовке и заканчиваем подготовку оценкой готовности. Во всех актах должно быть написано соответственно, да? Если мы на этой базе организуем лагерь. Теперь в отношении безопасного функционирования. Безусловно, у нас каждый год возникают нюансы, когда мы все сделали для того, чтобы открыться вовремя. Все сделали, чтобы открыться вовремя, а потом некоторые процессы отпускаем на самотек. Вот я очень прошу этого не допускать и держать на контроле каждое направление. Это замечаем не только мы большей частью выезжаем на государственные объекты, мы все государственные объекты посещаем в рамках ведомственного контроля. В рамках муниципального контроля мы не можем самостоятельно заходить на муниципальные объекты. Это уровень муниципалитета. То есть если, допустим, мы приедем с проверкой на муниципальный объект, то это прецедент для того, чтобы в отношении нас написали заявление в прокуратуру. Мы на муниципальные объекты не заходим. Но туда заходят и осуществляет контроль федеральный орган исполнительной власти, общественный контроль, уполномоченный по правам ребенка может зайти на любой объект. Вы знаете, прокуратура, и так далее, можно перечислять тут до бесконечности. То есть мы всего лишь одна структура, которая не может туда зайти, хотя мы организуем весь этот процесс. Все остальные как будто бы могут. Поэтому осуществление пропускного режима, работоспособность инженерно-технических систем, контроль с точки зрения санитарно-эпидемиологических условий, что творится в столовых, каким образом организованы комиссии по проверке продуктов питания и так далее. Можно вот это все перечислять. То есть это те основные замечания, которые нам озвучивают вот эти все бесконечные органы, которые выходят на ваши объекты. Вот эти замечания, они практически в каждой справке нам предоставляются, и мы потом, конечно, начинаем отвечать, почему и как это все это произошло. Безусловно, мы организуем свой ведомственный контроль, выезжая на государственные объекты. Нам приходят поручения как с федерального, так и регионального уровня осуществлять внеплановые проверки для того, чтобы выходить. Мы с органами местного самоуправления на постоянной основе организуем работу для того, чтобы представители министерства были включены в муниципальные комиссии, для того, чтобы мы имели право выйти на муниципальные объекты. Поэтому большая просьба очень внимательно относиться не только к подготовке и оценке готовности объектов отдыха и оздоровления детей, но и, безусловно, в обязательном порядке держать на контроле, работать с ответственными лицами, потому чтобы вот эта вся безопасность, она не сбоила и она нормально работала в течение всей летней оздоровительной кампании. Ну и надо понимать, что мы еще в прошлом году ваш адрес направили, если есть необходимость, мы можем продублировать, мы направили методические рекомендации по порядку действий в случае закрытия несанкционированных организаций отдыха и оздоровления детей. Эти методические рекомендации, они были разработаны Минобрнауки, тогда еще сейчас уже Минпросвещения России, совместно с Министерством внутренних дел России, МЧС, Минкультуры, Минтрудом, Минздравом России, Роспотребнадзором. Вот эти методические рекомендации, они говорят, в каких случаях и как нужно действовать, если, например, приходится закрыть лагерь. Большое внимание органов местного самоуправления, конечно, хотелось бы обратить на вообще в принципе несанкционированные лагеря.
Ведь Елена Александровна, наверное, говорила о том, что санкционированный лагерь – это тот лагерь, который есть в реестре, да, и размещен на сайте министерства. Все остальные не санкционированы. Если гражданин обращается, он обращается к реестру и говорит, вот этого лагеря нет, а мне там предлагают обратиться. Бывают прецеденты, слава богу, не в нашем субъекте, но я знаю, что в других субъектах были, когда на уровне школы предлагали лагеря, которые не включены в реестр, да, и формировали делегации. В прошлом году у нас был выезд из республики Коми в лагерь, который не санкционирован был. И Роспотребнадзор в двух субъектах, в нашем и в том субъекте, куда направляются эти дети, они били тревогу, куда едут эти дети. Этот лагерь, он в реестре того субъекта отсутствует. Эти дети вообще где-то по пути там, да, потерялись, и потом нашли их вообще совершенно в другом месте. То есть вот таких вот ситуаций допускать ни в коем случае нельзя. Ни в коем случае, и этот вопрос должен быть на контроле. Мы работаем исключительно с реестром, с официальным источником. Ну, в принципе, это все, что я хотела сказать. Готова ответить на вопросы. Если есть вопросы в отношении приема заявлений в электронной форме, то тоже готова ответить. Если у кого-то что-то там не получается или что-то интересует. Скажите, вы сказали, что форму акта это прием к лагерю? Да, в оценке готовности. Да, вы ее, скажем так, распространите. То есть на сегодняшний день она еще не доведена до организации. Эта форма акта, она разработана об оценке готовности. Она является приложением к приказу. И мы сейчас подпишем приказ об организации работы по оценке готовности к летней оздоровительной кампании. И вместе с приложением, с этой формой акта направим во все государственные учреждения и муниципалитеты. У нас просто учредитель Минспорт уже спустил приказ с формой акта. У меня вопрос, насколько эта форма акта у них актуальна, или это разные два акта? Нет, я думаю, что вы можете руководствоваться формой акта, которую он спустил Минспорт. То есть мы его исполняем, мы его делаем, Да, и работаем конечно. по нему. Конечно, да, я думаю, что они ваш учредитель. Вот. Ну, Министерство образования, конечно, уполномоченный орган, да, но мы в первую очередь работаем по своей То есть отрасли. у вас свой акт, имеется в виду на отрасль образования, распространяющийся? Мы для работы, мы, как понимаете, мы два равнозначных органа власти. Мы не можем друг другу приказывать. Вот если бы, допустим, мы сформировали совместный приказ и утвердили эту форму акта, тогда да. Но в данной ситуации мы можем только направить для сведения и учета в работе, а Минспорт примет решение. То есть их больше устроит ваша форма акта, или, например, они будут считать, что наша форма акта лучше, и вам спустят для уточнения, чтобы вы работали по нашей форме. Хорошо, еще вопрос. В части безопасности объектов проведения лагеря. У нас лагерь с дневным пребыванием детей не на базе, скажем так, нашего учреждения. Одно на базе государственного учреждения, другое на базе муниципального. На государственном учреждении, скажем так, более-менее все мероприятия по АТЗ выполнены. На базе муниципальная, я не уверен. В этой связи, что нам делать, кто ответственность будет нести за все эти организаторы лагеря, или все-таки тот, который эту базу представляет, что нам, как быть? Ну, организатор кто? Ну, организаторы мы наше учреждение, мы, скажем так, договорные отношения у нас с этим объектом. Опять же, мы не должны с ними договора тогда подписывать, потому что знаю, что у них изначально не все мероприятия предусмотрены по тому или иному мероприятию направлению. Ну, у нас на самом деле ведь такая же ситуация, да, вот один в один, в отношении муниципальных объектов. Каким образом нам поступать? Мы их не сможем, скажем так, они не успеют эти мероприятия провести, даже в случае того, что вдруг получилось так, что им довели эту субсидию. Значит, они должны, когда они будут отправлять этот акт, они должны продумать компенсирующие мероприятия для того, чтобы минимизировать риски. Вот, то есть вот таким вот образом. Акты готовности? Да. Это мы будем делать учетом с ними как-то надо. Но вы же будете включать их представителей в комиссию, правильно? Они будут участвовать в работе оценки, в оценке готовности. Включите их обязательно в комиссию, чтобы они тоже несли ответственность. И продумайте спектр компенсирующих мероприятий по каждому направлению. Все что-то у вас там не работает. А что, например, не работает? Когда они откажутся просто от того, что мы останемся с проблемой одни.
Вот На самом это. деле таких проблем у нас, наверное, 90% организаций муниципальные в отрасли образования. И практически во всех этих организациях, в школах, например, организуется там лагеря пребывания. Конечно, там у нас требования безопасности не везде соблюдены. Они не соблюдены в рамках осуществления образовательного процесса. Это большая беда. То есть требуются такие капитальные вложения по каждому направлению приблизительно миллиард на отрасль нужно. Пожарной безопасности миллиард, по антитеррору, сейчас вот уже меньше, да, 700 миллионов, да, условно. По Роспотребнадзору еще там приблизительно 600 миллионов нам нужно. И это без тех мероприятий, которые касаются капитального строительства, ремонта крыши, вообще значительных капиталовложений в здания. Да? Это только в части инженерно-технических систем, и так далее. То есть вот эти огромные деньги мы, естественно, не найдем. И в ближайшие несколько лет, я думаю, мы не найдем эти средства. Но мы все равно на базе проводим и осуществляем образовательный процесс. Мы организуем каждое лето летнюю оздоровительную кампанию на базе этих учреждений. Работаю в рамках компенсирующих мероприятий. Мы должны, у нас где-то есть сбой, да? Что-то где-то не работает, какое-то мероприятие у нас не выполнено, значит, мы должны продумать, как минимизировать риски. Еще вопросы? Скажите, пожалуйста, вот ребенок находится в приюте. Заявление на зачисление в лагерь пишет кто? Родитель, законный представитель, которого невозможно найти, либо директор приюта. Надо посмотреть, но доверенность. Их нет доверенности. Директор приюта совместно с опекой. С опекой, да? Спасибо, Виктория Александровна. Спасибо вам. Нормативно-правовые аспекты трудового законодательства деятельности детских оздоровительных организаций я представляю Новикова Сергея Евгеньевича, заместителя руководителя Государственной инспекции труда, заместителя главного государственного инспектора труда по Республике Коми по охране труда. Так, нас попросили довести, мы будем осуществлять контрольно-надзорную деятельность по местам отдыха детей. Вот, и попросили довести от нас информацию, какие требования будут к местам отдыха детей и что будет проверяться государственными инспекторами труда Республики Коми. Я вам немножко статистики. В прошлом году у нас были проверки в 2018 году. Основное внимание уделялось вопросам организации оздоровительного отдыха детей на предмет соблюдения норм трудового законодательства. За 2018 год проведено 23 проверки. В 2017 году было, то есть мы с увеличением идем, 2005, да? Там пульт у вас. Пульт там? Ага. Вот эта стрелка на клавиатуре, да? Можете здесь сделать. Для наглядности можете посмотреть. Вот количество проверок это красным это 17 год, 18 год синим. То есть мы увеличиваемся по количеству проверок. Вот в 18 было 23, в 17 10. Проверяем мы по указанию Роструда места организации отдыха
как государственной, так и муниципальной, так и частной собственности. Стараемся охватить именно по всем видам собственности все места. В ходе проверок вот в прошлом году было выявлено 62 нарушения, в 2017 26. Но относительно, если взять, например, цифры с Роспотребнадзора, у них намного выше цифры мест проверки организации отдыха детей. И также Пожнадзор, они проверяют, как правило, предварительно, еще до того, как начинают работать лагеря, они уже предварительно проверяют эти места. Мы проверяем уже, когда начинают места организации отдыха детей работать, мы начинаем проверять только тогда и проверяем по поручению правительства, когда у нас Голодец вот в прошлом году издавал поручение спустилось в Роструд Российской Федерации, и по поручению Роструда издается приказ, и мы проверяем места организации отдыха. По нарушениям, вот если разложить, 62 нарушения было в прошлом году, из них по требованию охраны труда 40 нарушений было, по оплате труда 4, в 17 одно, оформление трудовых отношений 15, ну и иные 3. Выдано работодателям предписание для устранения недостатков, ну и также применялись меры административного воздействия, накладывались штрафы, где-то предупреждениями обошлись в отношении как юридических, так и должностных лиц. По вопросам оформления трудовых отношений, какие нарушения я вам озвучу были, это по трудовым именно. Это оформление без документального подтверждения отсутствия судимости. То есть мы приходим, проверяем обязательно, все ли работники имеют справки о судимости. Исполнение трудовых функций воспитателей без соответствия квалификационным требованиям. У нас сейчас особое внимание уделяет профстандартам. Министерство труда разрабатывает профстандарты, они оговариваются 667 приказом, именно по отраслям, по всем, в том числе по образованию. И при проверках мест организации отдыха мы обязательно смотрим квалификационные требования к работникам, чтобы они соответствовали профстандартам. Для сведения скажу, что выполнение профстандартов работодателями обязательно, если это предусмотрено напрямую трудовым законодательством, федеральными законами, а также если по должности, которую работают работники, на которой какие-то льготы и компенсации предусмотрены, обязательно выполнение профстандартов. Если же напрямую не предусмотрено федеральными законами, трудовым законодательством, то оно носит рекомендательный характер исполнения профстандартов. Далее, какие нарушения были? Заключение гражданско-правового договора, фактически регулирующие трудовые отношения между работником и работодателем. Это мы еще раз говорим, так как вы работаете все с детьми, там не должно быть договоров ГПХ, если работники отвечают за детей. Там должны быть обязательства именно по трудовому договору. Мы выдаем также предписания, выявляем нарушения и наказываем, привлекаем к административной ответственности, если фактически у нас налицо трудовые отношения, а работников используют по договору ГПХ, гражданско-правового характера. Ну, по вопросам оплаты труда, там были выявлены нарушения несоблюдения сроков выплаты заработной платы, невыплата и доплата за выполнение дополнительной работы. Это тоже смотрят инспектора. И невыплаты денежной компенсации, это уже когда не выплачиваются зарплаты своевременно, то не ниже 1/150 ставки Центрального банка Российской Федерации должны быть выплачены компенсации. Это тоже во время проверок в 2018 году работники выявляли, государственные инспектора труда выявляли при проверках мест организации отдыха детей. По вопросам охраны труда, какие нарушения были в 2018 году, это отсутствие положения в системе управления охраной труда. Я вам хочу сказать, то есть вот все основные направления, которые мы проверяем, это мы проверяем, нам дают все равно направление, это Роструд, Федеральная служба
по труду и занятости, мы напрямую им подчиняемся. И направления они именно нам рекомендуют, какие проверять. Вот отсутствие положения в системе управления охраной труда, она должна быть у всех работодателей. Типовое положение у нас есть приказ 438Н Минтруда, посмотрите. Вот на основании типового положения разрабатывается система управления охраной труда. В настоящее время серьезно Роструд именно обращает на это внимание. У нас особенно, это по производственной сфере, у нас даже они отдельный приказ сделали и разработали методические рекомендации, как проверять вот эту систему управления охраной труда. Что такое система управления охраной труда? Вот в этом типовом положении вся структура показана в 438 приказе. Она фактически раньше было положение об охране труда, а сейчас положение о системе управления охраной труда. Она связывает все вопросы, которые должен обеспечить работодатель в области охраны труда. Вообще обязанности работодателя в области охраны труда 212 статьей Трудового кодекса предусмотрено. И вот как раз вот эта система охватывает все, что касается охраны труда, что должен обеспечить работодатель. Это обучение персонала, вводному, первичному инструктажу по охране труда, оказание первой медицинской помощи, также обеспечение, если какие-то работники вспомогательные, там, повара или еще что, чтобы все были в соответствии с нормами обеспечены средствами индивидуальной защиты, обучены. Также вот в прошлом году выявили нарушение, что не было положения в системе управления охраной труда, не проводили инструктажи и обучение, проверки знаний по охране труда, допуск к исполнению трудовой функции без прохождения обязательных психиатрических освидетельствований, где это положено, необеспечение в полном объеме выдачи специальной одежды. Вот при проверках я не буду называть, где повара, то есть не были обеспечены, был приказ на предприятии, к нему приложение, то есть разработаны нормы выдачи специальной одежды были по поварам. Мы при проверке проверяли, повара не обеспечивались именно теми средствами индивидуальной защиты, которые положены и которые сам работодатель разработал. Также вот выявляли, для примера, чтобы знали, у работодателя вот 4 работника были допущены без права к судимости. Инспектора приходят, проверяют. Также работали фактически, то есть в штатном расписании предусмотрены были должности вожатых. Они были работники, 4 работников на одном из предприятий. Именно я говорю про те предприятия, где отдыхают дети, спортом занимаются. То есть работники там были на договорах гражданского правового характера, отвечали за детей. Видать, они не соответствовали, во-первых, квалификационным требованиям, из-за этого их и оформили на договор ГПХ, а в штатном расписании у них были должности вожатых. Фактически они выполняли обязанности вожатых, а были оформлены на договор ГПХ. И такие нарушения уже какие мы выявляем. Ну и напомню, вот в 2019 какие-то еще, может, указания у нас будут, но основные, вот какие всегда из года в год мы проверяем. Еще раз напомню, это вот этот слайдик, что мы по поручению правительства начинаем проверки. В прошлом году начали мы с мая месяца проверять места отдыха детей. Какие вот непрохождение работниками медосмотров обязательно проверяем, потому что и по профстандартам у вас специалисты по воспитательной работе, если вы откроете приказ 10Н 2017 года, там требования к специалистам по воспитательной работе, к вожатым, к воспитателям, к старшим воспитателям, там все прописано, даже там прописано, что они должны пройти предварительные периодические медицинские осмотры, то есть обязательно мы это проверяем. Далее, непрохождение работниками обучения требования охраны труда.
непрохождение работника обучения оказания первой медпомощи, это все в 19-м, чтобы будем проверять, несоответствие квалификации работников установленным требованиям, отсутствие справок о судимости, еще раз повторюсь, уже говорил, уклонение от оформления трудового договора, ненадлежащее оформление трудового договора. Все разделы, предусмотренные, которые должны быть в трудовом договоре, у нас предусмотрены статьей 57 Трудового кодекса. Вот все, что там обязательно для оформления в трудовом договоре, оно должно быть. И заключение гражданско-правового договора, фактически регулирующий трудовые отношения. Ну вот, в принципе, все, что я вам хотел озвучить. Если какие-то вопросы есть у вас, да. Получается, лагерь с дневным пребыванием детей, и на должность именно в лагере штатные специальные лагеря привлекаются работники организации. Вот, допустим, на должность начальника лагеря, методист и так далее. Нужны дополнительные договора с ними заключать, с этими работниками, которые уже работают в организации, или нет? Нет, у них же есть договор, если основной. Но основной договор, он, допустим, в роли инструктора-методиста в своей должностной обязанности. И, соответственно, ему не нужен отдельный договор в рамках летней строительной компании. Но если он трудовую функцию там ничего не меняет, какие-то условия дополнительные к договору не предусмотрены, он может на основном договоре, а если что-то еще дополнительное, то доп. Соглашение можно оформить трудовым договором. Доп. Соглашение делайте трудовым договором. Есть какие-то нормативы, устанавливающие количество вожатых на один отряд? Обязательно? Ну вот вопрос часто задают. У нас в одно время санпины были введены. Санпинами у нас вообще Роспотребнадзор занимается. Но все равно я вам скажу для сведения. Санпины когда-то вводились. И, например, по количеству детей в учебных классах когда-то было установлено 25. Потом от количественного показателя все равно санпины ушли. Потому что 25 редко выдерживается, и в классах уже там по 25, по 30 человек, а там уже они привязываются к площади и к нормативам именно по санпинам. Есть действующее постановление, если хотите для себя запишите, оно не отменено, постановление секретариата еще ВЦСПС 90-го года, от 11 мая 90-го года, номер 7-22. Вот оно как бы действует, его никто не отменял. Там предусмотрено, связано именно с возрастным и количественным составом, там на отряды дети, когда от 9 до 14 лет, количество должно их быть не более 30 человек, 2 воспитателя должно быть и 1 вожатый. Дети от 6 до 9 лет, там, до 25 человек должны быть в отряде. И если этих отрядов 2, 3 и более, там идет примерно на 2-3 отряда, еще должен быть сменный воспитатель. Как бы вот эти нормы еще работают и действуют, их пока не отменили. Но эти нормы воспитательные? Нет, почему? Если постановление есть, они их придерживаться надо. Придерживаться? Да, да. Рекомендательные характеры. Но не должно быть, ну, если там предусмотрено на 2-3 отряда должен быть сменный воспитатель. А не 2 воспитателя там на 4-5 отрядов. То есть 2-3 отряда, уже свыше 3 отрядов должен быть сменный воспитатель. Воспитателя должно быть 2, вожатый 1. И возможно ли такое, что на одном отряде только 1 вожатый, без воспитателя? Но у них разные, смотря какие, это уже смотрит руководитель лагеря, с какой, ну, какие там задачи, как организован отдых, уже исходя из этого, детей. Ну, воспитатели по постановлению секретариата, это ВЦСПС, обязательно воспитатели должны быть. У них требования разные по профстандартам. Если откроете вот этот приказ 10Н, посмотрите, какие трудовые функции у вожатых, и какие трудовые функции у воспитателей и у старших воспитателей. Там вот, например, к старшим воспитателям там уже идут, насколько я помню, требования уже по стажу работы. То есть к вожатым, к воспитателям требований по стажу работы нет, там должно быть обязательно высшее образование или специальное профессиональное среднее образование. А уже старший воспитатель, там требования предъявлены не менее 2 лет работы стажа по этим приказам. Это справки об отсутствии судимости, каков срок годности? Но у вас же обычно ежегодно
запрашиваем. В школе, например, списочным составом, да, предположим, там, при устройстве на работу. Это он список. То есть, да, один раз, при устройстве на работу. То есть, если я работаю в лагере, например, с этого года, предположим, да, ну, как педагог, и я заново должна справку обновлять. Это в круг наших полномочий не входит. Мы проверяем, чтобы были сведения об отсутствии судимости. Но, насколько я знаю, сведения о судимости ежегодно педагогов запрашивают. То есть, если годовая справка есть, то сведения есть. Да. Ежегодно же у всех педагогов просят предоставить сведения о судимости. Еще сказали о том, что наличие обучения по охране труда. Что это обязательно. У всех сотрудников штатного расписания лагеря. У нас пройти программу по охране труда. Да, ну, у нас формы обучения вообще. У нас есть постановление совместно Минтруда и Минобразования номер 1/29. Запишите: порядок обучения требованиям охраны труда руководителей и специалистов. Совместно из-за этого она через дробь идет. Вот. Как там обучается? Вот это постановление 1/29, руководители и специалисты, там есть категория рабочих, категория руководителей и специалистов, расписанная, кто где обучается. Две формы обучения у нас предусмотрены. Руководители должны быть обучены в обучающих центрах. У нас есть, кто оказывает услуги по обучению в области охраны труда, сертифицированные. Вот. Руководители должны быть обучены там. И там есть категория в этом постановлении прописана, кто должен быть там обучен. Еще второй вариант обучения всех, включая руководителей и специалистов уже подразделений отдельных у работодателя, можно обучить в самой организации. Для этого создается комиссия не менее 3 человек. Все члены комиссии должны быть обучены в обучающих центрах. А потом, вот, если вы создали комиссию не менее 3 человек, и они обучены в обучающих центрах, вот эта комиссия уже может у работодателя всех специалистов обучать, сами могут уже в организации, обучает раз в 3 года руководителей специалистов. Вот, и составляется протокол по результатам обучения. А те, кто обучается в обучающих организациях, то есть руководители там, школ, директора, вот, они еще получают в обучающих организациях удостоверение о прохождении проверки знаний, требований охраны труда, если в организации обучаете достаточно протоколов. Что опять же в организации обучили тоже не менее 3 сотрудников комиссии надо обучены к этому центру. Ну, такие требования, мы их сами не придумываем, это относится ко всем работодателям, по всем формам собственности, и должны быть обучены на требования охраны труда. И там, кстати, ответственность предусмотрена, там и штрафы большие, и если не обучены, там даже нету предупреждения, то есть альтернативы нам нету, если люди допущены без обучения, у нас там альтернативы нет даже на предупреждение, мы вынуждены штрафовать, если не обучены. Мы исполняем законы, осуществляем контрольно-надзорную деятельность. Сколько длится обучение и цена? Цена, но это можете по услугам посмотреть, я вам не скажу. Там обучение, оно предусмотрено, по-моему, по программам на 72 часа, в зависимости кто обучает, то есть руководители. Там есть разные направления обучения. Там есть кто работает с вредными, опасными условиями труда, там сварщиков они еще обучают. Но тем не менее, если мы проверяем, там вспомогательные рабочие у вас есть, мы у них тоже можем проверить. Скажите, пожалуйста, когда такая форма обучения, либо контроля, как инструктаж, он сейчас? Он есть. Это для рабочих. Руководители и специалисты обучаются по своим программам, вот как раз в 3 года. А работники рабочих профессий, они проходят инструктажи. То есть ответственные, которые обучены, они должны внутри проводить инструктажи. Инструктажи у нас разделяется вводный инструктаж в обязательном порядке, должен отдельный журнал ведется, программа проведения вводного инструктажа обычно разрабатывается, утверждается работодателем. Вот, проходит вводный инструктаж все без исключения, кто приступает перед началом работы, кто приступает к работе, все должны пройти вводный инструктаж. В этом
журнале все регистрируется. И потом идут у нас все инструктажи оставшиеся, это идет первичный, когда приступает к работе, повторный, который через каждых 6 месяцев должен быть, целевой. Вот, это уже инструктажи на рабочем месте. Там уже, как правило, ну, по требованию охраны труда эти инструктажи проводят непосредственно руководители. То есть вот вы обучили руководителей подразделений, и они уже непосредственные руководители обучают, проводят инструктаж на рабочем месте, начиная с первичного и повторного. А водные инструктажи, как правило, проводят работники, которые приказом, за которыми закреплены, несут ответственность за соблюдение требований охраны труда на предприятии. Вот они, как правило, проводят общие, доводят понятия в рамках водного инструктажа. Тогда еще вопрос на уточнение. Подскажите, пожалуйста, если лагерь земного пребывания по свадьбе, если у нас начальник лагеря является как заведующий структурным подразделением, то есть лагерь в уставе как структурное подразделение, соответственно, раньше нас начальников отправляли обучаться вот, именно вот так комплексно вот по этой всей теме. Сейчас, то есть, тот человек, который обучен, соответственно, руководитель, замполов, да, по безопасности, они проводят такой же инструктаж начальнику, как структурному. Да, но структурное подразделение вы можете, в принципе, у себя обучить. Это выгоднее, когда вот предприятия большие, это каждого руководителя, специалиста, если направлять в учебный центр, это намного накладнее. Проще обучить троих, начиная в обязательном порядке должен руководитель организации быть обучен, уже не внутри, а именно в обучающих организациях. То есть его обучение обязательно, это у вас уже один член комиссии будет. Взять, например, обучить ответственно по охране труда, он тоже у нас должен обязательно обучение проходить в обучающих центрах. Это уже у вас получается второй член комиссии, ну и кого-то с руководителей там, или если есть профсоюзы, от профсоюзов, или от работников, или главный бухгалтер, например, там, кого-то из них обучили и уже комиссии можете, да, не менее 3, которые обучены в обучающих центрах, уже комиссии в организации вы можете обучать руководителей структурных подразделений и специалистов, именно требования охраны труда. Законом не мы придумываем, с нас тоже мы приходим, осуществляем контрольно-надзорную деятельность, мы выявляем нарушения. А там требований, конечно, много, вот как вы уже говорили, что передо мной выступали, там и у пожарных свои требования. Вот и у нас, и у Роспотребнадзора, ну, законы. Еще вопрос. Скажите, пожалуйста, по поводу заключения договора ГПХ как бы, и трудового договора. Если у нас в течение года в штатном расписании нет медицинского работника, и мы как бы принимаем его только на время работы оздоровительного лагеря дневных пребывания, вы должны с ним заключить трудовой договор. А срочно заключить это? Срочно трудовой. Должна быть штатная единица появиться в штатном расписании. Ну да. Что-то вывести на медработника. Срочно, но обязательно не ГПХ. Но... С медиком нельзя ГПХ. Но он несет за жизнь здоровье, да, детей. Да, да, надо в штатную вводить, там, на сколько там, на 0,5 ставки вводить, или еще если не полную ставку в штатном расписании, чтобы он был. Но срочно оформляйте. Еще могут предъявить требования по сейчас за 426 федеральный закон о специальной оценке условий труда. Хочу еще добавить, у нас были переходные моменты этого закона. До 31 декабря 2018 года работодателям разрешалось там растянуть на целый год и более не проводить спецоценку, если там более 5 лет прошло. До 31 декабря вот это переходные моменты, они уже все прошли, и сейчас у всех работодателей должна быть проведена специальная оценка условий труда. Это тоже затратное мероприятие, но тем не менее оно должно везде быть. И если инспектора выявят факт, то, что не проведена специальная оценка условий труда, там тоже у нас ответственность и немаленькая предусмотрена, там частью 2 статьи 5.27.1 Трудового кодекса, там на юридических лиц, там штрафы вообще большие, ну там предупреждения на юридических лиц есть еще, но штраф там от 60 до 80 тысяч рублей, это на должностных лиц также. И если мы привлекаем юридическое лицо, это не освобождает от ответственности должностное, как правило, с инспекторов требуют, чтобы привлекали и должностное, и юридическое.
где-то там смотрим, предупреждения выносим по юрлицам, где штрафы большие, должностным уже применяют там. Где-то штрафы, где-то предупреждения. Ну вот по спецоценке тоже имейте в виду, что спецоценка везде была проведена, была на рабочих местах. А особенно если это там где-то есть вредные опасные условия труда, там предусмотрены работникам льготы компенсации за вредные опасные условия труда, там, где класс 3, 4 начинается, 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, ну, там начиная с 3.2 уже идет дополнительный отпуск, должен предоставляться работникам не менее 7 дней. К окладам 4% уже начиная с 3 класса доплаты должны быть. Еще вопрос, вы проговорили, был вопрос от коллеги, да, когда принимаем мы, допустим, он педагогический работник в течение учебного года и на летний период он становится воспитателем, да, можно до соглашения по трудовому договору, и возможно ли внутреннее совмещение должностей? Вариант. Внутреннее совмещение по согласованию с работником. Если он согласен, да, то в рамках своего рабочего времени это совмещение называется. Совместительство это когда выходит за рамки рабочего времени, это уже будет совместительство. То есть оно имеет место быть? Оно имеет, если вы с работником договорились там за какую-то определенную плату, то есть дополнительно, если на него совмещение накладываете, только согласие, конечно, работника. Если он не согласится там с доплатами или еще что-то. А как быть, если мы не будем временно штатное расписание, а у нас просто в должностных обязанностях прописано, что ПТО может привлекаться в качестве воспитателя или вожатого на летней строительной компании. Таким нашим временным штатным расписанием в приказе организационно прописано, что такой сотрудник работает в качестве вожатого. Ну тут вот как раз мы подходим потом, проверяем квалификационные требования, если он соответствует им по профстандартам. Вы смотрите, то есть если он у вас там ПТО, если у него нет определенного образования и квалификационные требования на ту штатную единицу, куда вы его ставите, должны быть обязательно квалификационные требования, чтобы он соответствовал. Это, ну, придут инспектора, проверят тоже. Хотя вот, ну, в этой области еще много чего сыро, Минтруд, потому что совместно с отраслями разрабатывают вот эти приказы. У вас, вы сами, наверное, знаете, ФГОСы там не все еще приняты, да? То есть на какие-то должности еще не на все разработаны именно вот эти профстандарты. Они все в стадии, но те, которые уже введены в действие, вот, например, по воспитательной работе специалисты, там, вот я вам называл вожатые, воспитатели, то для них уже приказ, насколько я помню, 10Н от 2017 года, 10 января, по-моему, 2017 года, вот есть этот приказ, уже по нему смотрите. Приказы Минтруд этот совместно разрабатывают с отраслями. Должны ли мы провести повторное изучение программы труда, если на сайте сотрудники действующего в качестве ПТО? Повторность проводится раз в 6 месяцев. Но если они как работники рабочих профессий. Ну, конечно, он на должность назначен у вас на новую, обязательно как минимум должен и вводный, и первичный инструктаж пройти. Если он, там вы посмотрите требования к инструктажам, при переводе на другую работу проводится первичный инструктаж. То есть у него новый фронт работы создался, его уже надо проинструктировать, если что-то случится. Но я уже не говорю, у вас просто не такое опасное, если мы берем какое-то производство, там, да, там обязательно все эти инструктажи. У вас там, как правило, идет класс 1, 2 по условиям труда оптимально допустимый. Где уже вредные начинаются, везде обязательно инструктажи должны быть. У нас до при школе. Скажите, пожалуйста, на время действия дома мы должны составлять отдельное штатное расписание на дом, где прописывать количество воспитателей, нет работы, скажем, да, чтобы ставку рассчитать, чтобы личные людей положено. Работникам кухни, да, отдельное штатное расписание на должность. Роспотребнадзор сдает его как один из документов. Роспотребнадзор уже сдает, там требуется штатное. Мы вообще вот проверки, когда проводим, вот, то есть на сайте Минобразования реестр, который вот в том году он был реестр, там порядка 400 у нас, даже больше там организаций было, мы с реестра берем и оттуда, исходя с этого реестра, составляем именно, где мы проводим внеплановые проверки. По максимуму, сколько можем, мы берем,
с учетом, что у нас много других задач стоит. Но, тем не менее, нам ежегодно, начиная с момента, когда действуют места организации детского отдыха, нам всегда дается поручение от правительства, мы всегда проверяем это. Стараемся захватить все виды собственности лагеря, как коммерческие, как государственные, муниципальные. И проверяем, если там в реестр внесено, как говорится, вы же документы все подаете. Сергей Ильич, еще какой такой вопрос. Когда и где мы можем увидеть, попали мы в вашу внеплановую проверку? А здесь мы не размещаем. У нас вообще, по закону, все плановые проверки размещаются раз в год. Вот, и они, там этап длительный идет, начиная с мая месяца. Там в августе формируется прокуратура, отправляем. В итоге до 1 декабря мы отправляем в прокуратуру, и Генеральная прокуратура после 1 декабря уже размещается, и вот эти проверки все находятся на сайте Генеральной прокуратуры. Вот этот вид проверок, он считается как плановый и внеплановый, будем так говорить. То есть оно идет, мы проверки можем проводить и плановые, и внеплановые, вот эти как внеплановые по поручению правительства мы делаем. То есть мы о них узнаем только по письму? Да. У нас выходит приказ, на распоряжение, если вам направляется, что проводится проверка, только тогда вы узнаете. Да. Еще вопрос по спортивным школам. Спортивные школы немножко по-другому организованы здесь, момент призывания. То есть мы, тренеры, если они согласны по согласованию, они оформляются также На трудовой договор? Да. То есть они тренеры. И они же идут на площадку. Как это организовать, чтобы это было сложно? Это вот как раз вопрос совмещения, наверное, здесь. По согласованию, если тренеры ваши согласны, если не соответствуют квалификационным требованиям, по совмещению работодатель может с ними какое-то доп. Соглашение составить за определенную плату, он может совмещать работу там и там. И ничего больше дополнительного не надо. Если соответствует по стандартам. Не буду говорить, конечно, про несчастные случаи. Я думаю, что у нас без инцидентов будет все это летний отдых. Хотя мы занимаемся расследованием всех несчастных случаев. Как правило, тут больше надо смотреть за детьми, чтобы не было таких происшествий. Уже мы не ждем, что от работников образовательных учреждений будут какие-то несчастные случаи именно во время организации детского отдыха детей. Все, еще какие-то вопросы? У нас такой вопрос. Значит, в нашем районе только в крупных школах есть свой медработник. Других медработников во время на базе школ центральная больница закрепляет с ФАПа. Скажите, пожалуйста, с 8 до полтретьего этот медработник должен находиться на базе детской площадки. Он еще и работает, это время еще прием идет. Но это уже вопросы организационные, мы их не решаем, все равно их должен решить сам работодатель. Приедет проверка, нету медработника на месте, потому что... Медработник должен быть при проверках, и это проверяет Роспотребнадзор, как правило, чтобы медработники были. Не наша компетенция. Я вам назвал все вопросы, которые наши компетенции. Мы тоже не можем за рамки полномочий выйти. По организации детского отдыха и оздоровления правительственно направлено во все территории. И там есть пункты, касающиеся того, о закреплении медицинских работников. Поручение такое дано Министерству здравоохранения республики, потому что это их сотрудники. И поэтому решение Координационного совета может быть выполнено. И понятно, что вы беспокоитесь, но за это отвечает Министерство здравоохранения. Это их вопрос. Если есть нормативные документы, его надо исполнять. А уже вопросы, что там где-то невозможно, если какой-то будет инцидент, то, я думаю, все равно должны все обеспечивать. Все, еще какие-то вопросы есть? Спасибо большое, Сергей Евгеньевич. Да, я тоже надеюсь.
Хочу пригласить давно уполномоченного при главе Республики Коми. Уже не Павлов, уже в Республике Коми, в Республике Коми по правам ребенка. Система проведения прав совершеннолетних детей в детском лагере. Добрый день всем. Ну вот, слушая предыдущих выступающих, я хочу сказать, что не было бы, наверное, столько от вас вопросов, если бы было уже в едином таком формате были собраны все нормативные документы, касающиеся работы детских оздоровительных лагерей. И хочу сказать, что Министерство просвещения Российской Федерации уже как бы заявляло о том, так как им сегодня переданы полномочия, да, как бы они сегодня у нас являются главными по организации летнего отдыха, по значит, совместной работе с другими ведомствами и созданию нормативных документов, справочников различных, касающихся всех вопросов, которые сегодня должны реализовываться, решаться во время летней оздоровительной кампании. Поэтому, наверное, и нашему министерству можно такое сделать, такое предложение можно внести, чтобы вот были такие сборники, где каждый бы из ответственных за организацию летнего отдыха и оздоровления знал, что то, что касается организации там, воспитательной работы, безопасности. Вот сегодня представитель трудовой инспекции выступал, я была в прошлом году свидетелем, как в разных регионах выезжали представители трудовой инспекции и проверяли все, что необходимо проверить. Для многих директоров лагерей это оказалось как бы стрессом, потому что они впервые как бы оказались под такой проверкой. Поэтому это тоже необходимо знать всем, тогда и вопросов, наверное, будет меньше. Но я хочу сказать, что сегодня вот эта тема семинара «Детский отдых. Безопасное пространство для воспитания и развития ребенка», она, конечно, очень важна и злободневна. И то, что акцент сделан на безопасность, на безопасное пространство, и именно с точки зрения воспитания и развития ребенка, это очень важно. Хочу сказать, что право ребенка на труд и на оздоровление и отдых, оно есть, прописано в ряде нормативных документов. Я не буду на этом останавливаться, вы все прекрасно понимаете. Не было бы такого права, не было, наверное, бы такой работы большой, серьезной, которая проводится на территории и Российской Федерации, и Республики Коми, на территории наших всех лагерей, которые есть. И, наверное, не стоял бы вопрос о том, чтобы сегодня пересмотреть очень многие позиции, которые с новой подачей должны быть определены. Потому что ряд серьезных трагических ситуаций, которые были в период летнего отдыха на территории Российской Федерации, слава богу, у нас как бы да, такого не было, как раз заставили задуматься о том, кто организовывает этот отдых, как организовывает, как проводится работа и какую ответственность несут все те, кто этот отдых организовывает и его проводит. Уполномоченные по правам ребенка сегодня работают по поручению президента Российской Федерации и по поручению руководителей субъектов, глав и губернаторов регионов. И то, что сегодня на контроле держится этот вопрос достаточно серьезно, наверное, говорит о том, что мы должны предусмотреть и увидеть все те моменты, на которые нужно обратить внимание. Я на протяжении нескольких лет посещаю муниципальное образование и пришкольные лагеря, и при наших спортивных организациях. Я выезжаю и бываю на всех базах, которые находятся у нас на территории республики, наших региональных, республиканских, не по одному разу. Я выезжаю за пределы республики и посещаю те базы, на которых отдыхают наши дети в других регионах. И понятно, что по результатам каждой поездки я докладываю и главе республики, и заместителю председателя правительства, совместно работаю с нашим центром, потому что те вопросы, или те проблемы, которые я вижу, я на них обращаю внимание. Если мы говорим о том, что отдых должен быть качественным и безопасным, мы должны еще обратить внимание не только вот на безопасность, о которой сегодня говорят пожарные, о которой сегодня говорит полиция, о которой говорят сегодня все структуры, Роспотребнадзор, но, наверное, и на безопасность
детей, ну, такую будем говорить, безопасность в рамках того, кто их окружает и какую работу с ними проводят. Оздоровление, развитие, воспитание ребенка и уважение его личности. То, что сегодня очень многое зависит от того состава, педагогического состава, вожатского состава, который сегодня работает с детьми. Акценты сделаю на некоторые примеры, ну так будем говорить, и безфамильные, и безлагерные. Когда мы говорим о том, вот сегодня стоял вопрос, да, сколько должно быть воспитателей, вожатых и так далее на отрядах, существуют нормативы, мы должны еще понимать, что количество – это одно, а качество тех людей, которые работают с детьми, это совершенно другое. И примеров можно привести предостаточно. Формируется группа, наш состав, подбираются сопровождающие. Вопрос, кто такие сопровождающие, откуда они вдруг появились, имеют ли они право вести, сопровождать детей. Это должны быть тоже люди с педагогическим образованием, подготовленные. Это не должна быть какая-то няня, которая работает в детском саду. Это не должен быть человек, который не работает в сфере образования, которого в последний момент, как мне одна из сопровождающих сказала, да ладно, мне сказали утром, я быстро собралась и поехала. Этого не должно быть. Это первый момент. Кто сопровождает детей вот в том пути, в котором они едут. Если помните, раньше у нас с сопровождающими мы готовили и делали так, что ехали части нашего вожатского отряда, да, которые уже начинали реализовывать программы, это было неплохо. И если это дальше будет, мысли такие были, то это будет хорошо. Итак, сопровождающие. Дальше дети приезжают в лагерь. Их встречает педагогический вожатский отряд со своей программой. Что мы иногда видим? Те вожатые, которые берут детей, они тоже должны иметь допуск к своей работе. И чаще всего мы видим, что такой допуск есть. Якобы прошли курсы, прошли обучение, вожатскую подготовку, предоставляют сертификаты, которые якобы они получили, но качество этих сертификатов и качество той работы, которую мы видим, они заставляют удивляться. По прошлому году, и, кстати, я хочу сказать, что сегодня это как бы на контроле находится и будет находиться, вожатые в некоторых отрядах представляли мне свидетельство. Смотрите, свидетельство. Кому дано? Ирина Владимировна. Ни фамилии, ничего. Из интернета достали это свидетельство, какое там где-то заполнили, и с этим свидетельством они работают в лагере. Руководитель педотряда взял на работу. Или свидетельство точно так же из интернета предоставил один из вожатых, который себя заставил в лагере детей своего отряда называть Иваном Грозным. А кто у вас вожатый? Иван Грозный. А все оказалось, когда стали разбираться, что этот Иван Грозный заставлял детей из-за того, что они что-то не так сделали, приседать по 100 раз. После этого у девочек болели ноги, болели животы и все остальное. Покажите мне этого Ивана Грозного. Показали. Покажите ваш документ. Показал. Где вы взяли? А я вышел в интернет и заполнил его, и все. И, конечно, такие вожатые, они не должны работать с детьми. У нас сегодня есть очень четко установленные требования, что вожатые должны получить свидетельство, да, о прохождении определенных курсов. Это свидетельство должно быть государственного образца, и решением аттестационной комиссии должна быть присвоена эта квалификация вожатый. На нашей территории такие свидетельства и такое обучение вожатых проводит наш Сыктывкарский государственный университет и выдают документ государственного образца и подписывает руководители университета и Ухтинский технический университет. И качество работы, и программы, которые реализуют потом эти вожатые, они, естественно, достаточно эффективны.
Есть вожатые, которые работают на территории детских оздоровительных лагерей за пределами республики, и, естественно, их принимают руководители тех детских оздоровительных лагерей с программами, которые они должны реализовывать. И вот как раз там, за пределами нашей республики, возникает очень много вопросов, потому что вот такие вожатые. Дальше, программы. Мы говорим о том, что программы должны реализовываться обязательно на территории детского оздоровительного лагеря. Этому вопросу у нас было посвящено одно из заседаний Координационного совета. Очень серьезно разбирали эту тему и говорили о том, что не может быть программа, непонятно какая, которая реализуется на территории одного и того же лагеря на протяжении нескольких лет, не без всех изменений, без всех дополнений, для детей от 6 и до 17 лет. Вот вам, пожалуйста, что 6-летнему, что 17-летнему, кружки какие-то непонятные, там мыло, варенье, сегодня один день мы поварили мыло. На завтра у нас никаких кружков нет, но если они знают, что кто-то приезжает, они начинают рыцарские бои устраивать, еще там то, что не соответствует той программе, которую они якобы защитили и продолжают реализовывать. Поэтому решением Координационного совета было прописано, и это очень серьезно, что во всех детских оздоровительных лагерях на территории нашей республики и лагерях, которые у нас наши находятся, Черноморская Зорька, должны быть программы разработаны для возрастных категорий, тех, которые интересны детям. Потому что, извините, сидеть лепить из пластилина ребенок 6-летний, 7-летний будет, а 15-летнему это совершенно не нужно. Дальше, по поводу того, какие функции выполняют вожатые и могут ли они выполнять обязанности воспитателя. Мое категоричное мнение, вожатые не могут выполнять функции воспитателя, потому что вожатые, вот их квалификационные требования, они занимаются реализацией образовательной программы, да, образовательной, досуговой там и так далее. Воспитатель, который находится с детьми, у него немного другие функции. В прошлом году я наблюдала за тем, как на группе находились двое вожатых, которые, их и не видно было, этих двоих, потому что кто-то один из них спал, значит, кто-то из них один шел, загорал отдельно от детей. Вот, пытались мне доказать, что они выполняют функции вожатых, а наши сопровождающие, которые были на этой базе, говорили, что они ничего не делают, и сопровождающие приходили, детей спать укладывали, и сопровождающие говорили вот так называемым воспитателям, почему ребенок целую неделю ходит в одной и той же грязной футболке и, извините, в грязных трусиках, да? Почему не следите за тем, как дети не ложатся спать вовремя, а потому что вожатые в это время собираются где-то в какой-то комнате и очень хорошо проводят время. Почему-то вожатые себе позволяли в присутствии детей курить за зданием, в присутствии детей и даже в присутствии взрослых, и я была свидетелем, идти обниматься, целоваться, а дети здесь находятся, вечером хорошо отдыхать, а на утро не могут встать, там, потому что они хорошо отдохнули. Понимаете? И вот эта ситуация, конечно, говорит о том, кто находится рядом с нашими детьми. Почему вожатые не позволяют сопровождающим зайти в корпус и посмотреть, что там происходит. Мы это выправили вместе с руководителем этой базы, но, по крайней мере, на себя эти люди берут очень многое того, чего им не дозволено. Начинаю проверять документы, подготовку вожатых, кто вы, что вы. Начальник лагеря, закончила, значит, университет, социальный работник, педагогического образования нет. Методист, который главный методист, должна отвечать за реализацию программы. Я была 3 дня, я ни разу этого методиста не видела, которая бы смотрела, что там, где там происходит. Она тоже социальный работник. Но в должностной инструкции написано,
разработка методических рекомендаций для воспитателей и вожатых, организация курсов повышения квалификации тут на базе лагеря и так далее, и так далее. Это все было разобрано, это все было обсуждено, и надеюсь, что в этом году мы таких вожатых и таких воспитателей, и таких методистов мы не увидим, потому что дети недовольны, потому что вот наши сопровождающие видят, что это некачественная работа. Я не могу сказать обо всех, да, но такие факты есть. Хорошо, когда едут наши группы уже со своими программами, которые они реализовывают здесь на территории республики. Я привожу пример Киндерланда и Радлун. И как бы они были в более выигрышном положении, потому что они приехали со своими программами. Вожатые, которые там были, они только вот находились как бы рядом, да, вот, помогали все это организовывать, но проблем серьезных практически не было. Поэтому я акцентирую внимание сегодня на то, что дети, находясь в лагере, они должны развиваться, они должны воспитываться, они должны познавать что-то новое, они не должны находиться в ситуации, когда испытывают стресс определенный, да, когда они вообще ничего не видят такого, чтобы могло дать им какие-то положительные эмоции, кроме моря, например, да. Дальше. Мне бы очень хотелось, чтобы, когда вы формируете группы детей сопровождающих, вот сопровождающих, вы бы обратили на это внимание. Мы проговаривали с руководством о том, что давайте вернем. И, кстати, в предложении, которое я внесла в Координационный совет, это предложение принято, рассмотреть вопрос о возврате в детский оздоровительный лагерь должности воспитатель для работы с детьми. И тогда один воспитатель, один вожатый как бы будет работать. То есть как бы вернуться немножко в прошлое, потому что в прошлом не все было плохо, да? В прошлом были какие-то хорошие моменты. Это вот то, что касается вожатых и воспитателей. Теперь я бы хотела обратить внимание на то, что вы из муниципальных образований, когда формируются группы детей и заполняются медицинские карты. Мы об этом уже говорили с Министерством здравоохранения. По каждому случаю, который у нас был такой чрезвычайный случай, проводились определенные как бы разборки. Но очень бы хотелось, чтобы вы тоже как бы об этом знали. Оформляя медицинскую карту, врач-педиатр, который дает как бы разрешение, он записывает диагнозы под определенными кодами, да, вроде бы и не видно. Но он реально знает, что у этого ребенка есть серьезное заболевание, ну, например, эпилепсия, да, что у ребенка есть опухоль головного мозга, что у ребенок с диабетом, причем в такой очень серьезной стадии. Это все не записывается. И когда дети приезжают в лагерь, когда они проходят определенный там осмотр, медицинские работники ведь смотрят лагерь, они смотрят на то, что написал педиатр. И вдруг начинаются проблемы. Начинается серьезный, очень серьезный припадок у ребенка эпилептический. Когда вызывают скорую помощь, когда приезжает группа медиков, выясняется, что у этого ребенка, заболевание у этого ребенка находится в ремиссии, да, то есть вот в повышенном таком состоянии. А если медицинский работник лагеря не сможет оказать помощь? Выяснилось, что девочка одна приехала, а у нее находятся в тумбочке лекарства, уколы, которые она себе делает как диабетик. Врач в стрессе. Вы представляете, лекарство, которое в тумбочке находится, она диабетик, за ней надо наблюдать. Ей надо вовремя проводить свое собственное лечение. Разговаривает врач с мамой, звонит маме, а мама говорит, ну и что? Ей же к жизни нужно готовиться. А то, что она в любой момент может жизнь свою потерять здесь, на пляж пошла, да, или тот же самый ребенок. Ребенок находился, там была девочка с опухолью головного мозга, которой вообще нельзя никакого солнца, никакой жары.
Был ребенок вот несколько лет назад с очень сильной аллергией на солнце, и тренер, который привез эту девочку, он не смог провести ни одного занятия с другими, потому что ему каждое утро необходимо было эту девочку везти в больницу для процедур. Мама знала, мама скрыла. Ну что, подумаешь, ребенку ж надо выезжать на море. Вот эти вот моменты мы обсуждаем с Министерством здравоохранения. И естественно, что работа проводится с теми врачами, которые дают такие справки. У нас есть четкий утвержденный перечень тех заболеваний, которые допускают ребенка, да, если они не в стадии обострения. Но есть такие заболевания, которые никогда врач, если вдруг что-нибудь случится там где-то по пути к морю, на море, там, на экскурсии где-то, не будет медицинского работника, и никто не сможет спасти этого ребенка. Кто будет нести за это ответственность? Это очень серьезный вопрос. Поэтому вы тоже должны об этом знать, что тем более, что и школы знают, да, что есть детки больные, да, которые как бы находятся на определенном лечении. И с родителями нужно такую работу проводить обязательно. Это вот проблемы, которые достаточно серьезные. Очень серьезной является проблема, когда мы в лагерь направляем детей, находящихся на разного рода профилактических учетах. Конечно, хорошо, мы их отправили, мы их собрали в группы, они на территории лагеря, извините, черти что вытворяют, с ними никто не может справиться, потому что для них тоже никто никакой программы не создал, потому что никто не учел, что такие дети. И работники лагеря не могут с ними справиться. Они, извините, эти дети посылают на все буквы, какие знают, всех подряд. Они себе позволяют очень многое. Инспектор по делам несовершеннолетних, который сегодня есть на территории каждого лагеря, да, и получает эти списки, просто не понимает, зачем отправлять таких подростков, у которых по несколько уже даже судимости есть, понимаете? Вопрос серьезный. Не все меня как бы воспринимают это и говорят, что им же тоже надо отдыхать. Но почему, когда они отдыхают, право на отдых не получают другие дети, находящиеся с ними? Они видят, слышат эти маты, они видят эти угрозы, они видят, что эти подростки что хотят, то и делают, а воспитатели с ними не могут, а иногда и не хотят вообще связываться, да? Они могут позволить себе перелезть через забор и уйти целый день гулять или целую ночь гулять. Их ловит полиция там, на них составляются акты, протоколы. Но это все как бы так. Поэтому вот это еще один момент и вопрос, который говорит о том, да, может быть и надо, чтобы они выезжали, но для них должны быть определенные программы. Для них должны быть определенные подготовленные воспитатели, которые с ними работать будут, вожатые, которые будут работать, специалисты, которые там находятся. Это очень серьезный вопрос. Я сегодня акцентирую на это внимание с точки зрения какой? Не просто право есть, да, но есть еще и какая-то ответственность тех людей, которые работают с этими детьми, которые направляют. Да, отправили из Воркуты там, и я была в лагере, мне говорят, ой, к нам Воркута едет, ой, к нам Воркута едет, что будем делать, да, как бы, это же неправильно, потому что в списке это Воркута, там, ну не только Воркута, там ехали многие. Поэтому в этом году будем смотреть, каким образом организована работа с этими детьми. Еще один момент, касающийся наших лагерей, которые на контроле. Программы нормальные, люди работают, но у нас есть такая как бы позиция некоторых начальников лагерей была, по крайней мере, плохо себя ведет, там не подчиняется, звонят родителям, забирайте ребенка и так далее. И забирают детей, родители приезжают и забирают. Почему? Потому что не справляются с этим ребенком, ну и не нужны эти проблемы тоже никому. И понятно, что это серьезный вопрос, и прокуратура тоже на это обратила внимание. Вот речь сегодня идет о медицинских работниках. Это очень серьезная проблема, потому что для того, чтобы медицинский работник работал в детском оздоровительном лагере или, допустим, на ваших базах, если это пришкольный лагерь,
Это задача у Министерства здравоохранения. Они должны провести работу со своими работниками, чтобы те в данный момент, ну, вот в этот период работали. Но не соглашаются, я знаю, что не соглашаются идти работать как бы под разными предлогами. И, понятно, Министерство здравоохранения говорит о том, что мы не можем их заставить, мы не можем их обязать. Поэтому там должна быть определенная какая-то система, которая должна срабатывать. Есть лагеря у нас базы, где есть наши работники медицинские, да, каждый год одни и те же как бы соглашаются и работают, и проблем никаких нет. Вот. Ну а есть там, где не получается. Медицинский работник должен быть обязательно в тот период. И когда дети учатся, вот вчера мы этот вопрос обсуждали, почему же у нас в школах нет. Пришел на час, повернулся, ушел. Там пришел в детский сад, повернулся, ушел. Вот. А в лагерях особенно, потому что помощь эту нужно оказать. Обязательно необходимо, чтобы в наших лагерях работали психологи. Обязательно. Особенно для той категории детей, которые находятся в трудной жизненной ситуации. Для детей, которые даже вот состоят на разного рода профилактических учетах. Потому что своя составляющая, ну, работы психолога, она тоже дает результат. И мы тоже об этом знаем. Есть дети, которым нужно это. И таких детей могут показать, подсказать и так далее. И один из моментов, на которые бы мне хотелось обратить внимание, это то, что вот сегодня уже у меня есть звонки, у меня уже есть письменное обращение, только объявили, вот, значит, что у нас 15 апреля начинается как бы вот регистрация и так далее, и пошли вопросы всякие разные, я их озвучивать не буду. Вот мне кажется, что все-таки недостаточно информационная работа сегодня с населением. Не все выходят на сайты, не все там в компьютер, да, там, поэтому мне нужно, чтобы образовательные организации обязательно проводили такую работу с родителями, чтобы органы социальной защиты проводили работу с семьями, особенно с теми семьями, которые у них состоят на учете. Вот этой как бы взаимосвязи тоже практически не видно. И вот сейчас стоял вопрос о тех детях, которые находятся, да, в наших центрах, в приютах, да, в центрах временного содержания. Я тоже всегда выезжаю и смотрю, почему лето, а у вас 15 детей находится. Почему 15 детей, почему вы не решили вопрос с управлением образования о выделении путевок этим детям? Да, кого-то там суд идет, да, это понятно. Но если они просто находятся там, а их можно отправить, значит, их надо отправлять. И для этого необходимо делать заявки и состыковываться с отделами образования для включения их в список, особенно на территории Республики Коми. Поэтому эти дети тоже имеют право отдыхать, тем более они в трудной жизненной ситуации. Мамы обращаются, детей, мамы, у которых 3, 4, там 5 детей, что не могут получить путевки на всех детей, там, ну, не на всех, может быть, на 2, на 3 вместе. Им предлагают одну путевку, значит, в один лагерь в этом месяце, вторую путевку во второй лагерь и так далее, и так далее. Я понимаю, что это достаточно как бы сложно всех детей сразу, да, вот как бы в одно место отправить, но по возможности нужно посмотреть, чтобы детки могли поехать вместе, потому что это, ну, как бы это рекомендовано, ну, как мы будем говорить, это рекомендовано в обязательном порядке, детей нельзя разлучать. Вот тут тоже моменты такие. Теперь по поводу тех моментов, которые мы постоянно озвучиваем все. Вот у нас сегодня есть спортивные школы, есть у нас сегодня дома культуры. После трагических событий, когда у нас дети некоторые попадали в катастрофы, ну в автокатастрофы, да, когда, слава богу, без, как говорится, без погибших, но получали травмы, мы анализировали очень серьезно, почему и кто как бы повез детей. С Минспорта я работаю, с Министерством культуры работаю.
И выясняется, и выяснялось, и вы об этом должны знать, что такого рода поездки организовывают тренер какой, кто-то там тренирует детей, футбол, баскетбол, там борьба и так далее, руководитель, значит, тренер по гимнастике художественной, руководитель танцевального кружка, собирает родителей и говорит, вот есть возможность поехать, такая-то стоимость, такая-то, родители готовы, родители отправляют и так далее. Но куда отправили, если эта база в реестре, кто как бы дал такое право этому тренеру, этому руководителю кружка, да, выясняется, ну это федерация там какая-то, это еще там что-то. Уважаемые коллеги, если вы об этом слышите, а еще если вы знаете, но на это не реагируете, необходимо обязательно отреагировать. Потому что едут, потом приезжают, нанимают какой-то автобус, непонятно какой, да, нанимают какое-то такси, или даже там, за пределами, допустим, республики, позволяют себе очень многое как бы этим детям. И, естественно, возникает ситуация. Отравления были, переломы были, в аварии попадали. Не только наши, другие регионы тоже. Поэтому это достаточно серьезный вопрос. Сегодня даже ставится вопрос на Координационном совете нашим правительством, последним, когда было дано поручение провести работу со всеми нашими турфирмами, которые собирают детей, какого-нибудь сопровождающего одного как бы находят, и родители платят деньги, отправляют детей, и тоже там какие-то ситуации. Поэтому вы тоже должны быть, ну, так будем говорить, держать все это на контроле. Я акцентировала внимание на эти факты, потому что они говорят о некачественной, так будем говорить, подготовке на некоторых учреждениях. Они говорят о некачественной подготовке именно по реализации программы образовательной, по подбору кадров. Я еще хочу вам сказать, что ваши работники, которые работают или будут работать в лагере, они обязательно должны, особенно те, у которых была уже когда-то судимость какая-то, да, погашенная судимость, обязательно должны получить согласие на работу с несовершеннолетними. А согласие это они получают в комиссии по делам несовершеннолетних Республики Коми. Мы очень много рассматриваем таких заявлений. Там судимость была лет 20 назад, да, уже как бы сроки все прошли, но комиссия должна дать разрешение, заключение на право работать этому человеку, не только воспитателем, вожатой и так далее, даже дворником, даже там уборщицей, даже в столовой где-то. Это тоже очень важный момент. Справка о судимости, она как бы одна составляющая, а разрешение на работу в учреждениях, где находятся несовершеннолетние, разрешение комиссии по делам несовершеннолетних, это совершенно другое. Вот. Такие заявления приходят от тех людей, которым уже по 60 лет, они работают, продолжали работать, но они не получили такое как бы согласие. Если они такое согласие от комиссии не получили, не подавали, они не имеют права работать. Вот это тоже один из нюансов, который может проверяться прокуратурой. Вот. И понятно, что достаточно серьезно. Ну вот в принципе у меня все. Какие вопросы, если есть, пожалуйста. Пожалуйста. Вы представляете, чтобы я знала, как... Не слышу, не слышу, не слышу. Дайте микрофон, пожалуйста. Тут шумит, там это. Вопрос. Куда подать заявку на качественных вожатых, которые будут работать так, как нужно? Значит, ну, во-первых, такую заявку можно подать в Министерство образования нашей республики, эту заявку в центр можно подать.
И можно подать заявку в университет Сыктывкарский и университет технический Ухты. Потому что они сегодня имеют, ну, как бы такую возможность сказать, есть такие вожатые, в смысле о подготовке к вожатым. Я вам хочу сказать, что сегодня среди вожатых ведь не обязательно могут быть те, кто педагогическое образование имеет, да, потому что очень много видела ребят, которые приехали из университета Ухтинского, но они прошли школу вожатого, они изумительно работают с детьми, и дети вокруг них там вообще вьются, да, то есть они работают вожатые, получив вот эту квалификацию вожатых, пройдя подготовку. Поэтому вот с таким, как говорится, вопросом и с таким заявлением вы можете обратиться в Министерство образования наше, они дальше уже перенаправят куда. Какой район у вас? Ну, ждите. У нас готовятся, у нас педколледж хорошо работает на наших базах, как бы, да, подготовленные университетские. Понятно, что большое количество необходимо подготовленных. Еще вопросы, пожалуйста. Вопросов нет. Спасибо. И еще у меня большая просьба к вам. Когда ко мне обращаются родители, я стараюсь, ну, в рабочем, так будем говорить, порядке, да, в телефонном таком порешать некоторые вопросы. Да. Я выхожу на представителей органов управления образованием муниципальных, вопросы задаю, там решаем мы моментально, что можно решить. Вот, поэтому хотелось бы, чтобы, ну, как сказать, такая оперативная наша работа продолжалась, потому что не всегда родители, ну, так будем говорить, обращаются с какой-то проблемой, которая, ну, так будем говорить, вот реальная проблема. Они немного другие цели некоторые преследуют. Поэтому, чтобы было правильно принято решение, чтобы родители поняли, что, ага, если я там куда-то позвонил, код написал, сразу все выполнится, этого быть не должно. Пожалуйста, запишите мой телефон мобильный. Если есть какие-то вопросы или вдруг возникают какие-то проблемы, я отвечаю, и мы продолжаем работать. 8 912 868 2388. И рабочий приемную могут меня соединить, где бы я ни была. 20, рабочий телефон приемный 20 61 52. Любые вопросы, любые проблемы для поддержки, для помощи, может быть, для разъяснения, я готова вам ответить. Спасибо. Спасибо большое. Дорогие друзья, большой вечер. 13:30 мы с вами продолжаем И фоточку, самую главную вожатую для работы наших а только на 8 классе Чучкова Юлия Петровна отвечает за вожатых Республики Славянска. Кто? Чучкова и Юлия Петровна. Ну, мы ей отправили уже. Отправили? Не отвечает. Ну, пока ждем. Вы свои условия прописали, она вообще ничего не ответила. Нет, она написала, что условия да, потому что она отвечает за победу 5-й республики. Да, потому что нам же опять звонят. Да, вы с ним набрали. Она сидит в нашем кабинете 28. Она будет завтра. Можно к ней подойти. Ну, хорошо. Потому что звонят также СГУ закрывают первые смены. Да. Они в СГУ подали, они нам не ответа не человека. Да? Даже не сюда не переправляли ничего. Согласно договору, мы закрываем в первую очередь наши. Хорошо. Где можно покушать? Ну, к себе в центр пойдем. А здесь тоже же есть. Ну, как сказать, больше.
Где тут получается? Хорошо. Это у них труды. Это можно сделать. Это наш пошел. Вы понимаете, у меня были некоторые обращения родителей, что получили травмы радиосвязи, да, документы, социальные и так далее. Я единственное, что могу сказать, потому что случаев нет, были такие случаи, да, у нас все качественно, у нас все качественно, и инвалид. Еще раз. Понятно, малоимущие – это ставка защиты данных номер, статью, протокол, учет. Одаренные – это но если посмотреть, если сложнее, там целый список еще других детей, находящих внимание, находящихся на профилактической учете. Посмотрите, значит, мы на список формируем, там есть графа, но я пишу КТД учет, и мне ОВД дает ходатайство. Наша коллекция ходатайства, там есть номер ходатайства. Я пишу номер этого ходатайства. Вопрос ребенка, который находится на внутришкольном учете. Вы знаете, да, что внутришкольный учет, да, это КТД. Да, вот этот ребенок, как будто бы все сегодня написано на профилактических учетах в первую очередь, соответственно, наказ. Как вы понимаете, вот ребенка на внутришкольном учете мы можем туда показать. Почему надо показать? Потому что счетно-контрольная палата по истечению года определяет все списки. Дальше пишет нам, что если мы выставляем, вот в прошлом году, слава богу, не в моем списке было это, а у нас окончательно, они отправили. Вот мы представили, что мы подумайте, 16 тысяч штрафа пришло к ним. Я обращалась на ВТС, например, мне как специалисту было бы легче, чтобы было какое-то письмо с Минобрата, да, допустим, с разъяснением и всех специалистов. Я ладно уже много лет, но ведь молодежь приходит в других регионах. Кто на что, кто как понимает эти жесты, да, и отправляли, почему документов. Да, почему всеми разными регионах очень сложно. Вы понимаете, все, что вы говорите, все имеет место быть. Дальше, внутришкольный учет. По большому счету нигде нет никакого нормативного акта, который как бы обязывает школу ставить ребенка на внутришкольный учет. Школа это делает для себя, для того, чтобы держать на контроле и так далее. То есть вот мы о внутришкольном учете вы давайте забудем. Значит, здесь тоже надо писать только на учете полиции. Ну, ты подчиняешь. КПД, да. Так они же все дают. Везде документы есть. А профилактические, вот смотрите, профилактические учеты, это те, которые официально считаются профилактическими. Комиссия по делам несовершеннолетних, инспекция по делам несовершеннолетних. Да? Вот это звонит. Понятно, что эти дети тоже у вас на профилактическом учете, да, потому что где-то что-то вы заметили, как вы должны с ними работать, внутришкольный. Посмотрите, под какую категорию как бы этот товарищ может попасть. Ну, понятно.
больных и так далее. Трудная жизненная ситуация у нас как бы так тоже определения нет, но с органами соцзащиты проведена определенная работа. Что значит трудная жизненная ситуация? Там, да, допустим, там мама больная, мама пьет, мама семья состоит на учетах там разных и так далее. Экстремальная какая может быть ситуация. Вот как раз если ребенок оказался в приюте, это экстремальная ситуация для него, да? Дальше, если ну что-то там такое произошло, умер кто-то, да, пожар, умер кто-то вот в семье, умер в семье, там мама умерла, папа умер, да, это экстремальная ситуация, ребенка надо выводить, да, там из стресса. И для того, чтобы как бы вот это подтвердить, естественно, необходимо составлять какие-то акты совместные, межведомственные. Что это экстремально? Ну, мало экстремальной ситуации, да? Вот те, которые в приютах, у них, да, они как бы вот находятся в такой ситуации. Почему я говорю, что для того, чтобы вот как бы не было много вопросов, потому что смотри, сколько вопросов мы задавали, очень четко должно быть это где-то прописано. Это должны быть какие-то рекомендации, это должны быть, ну то есть это должно быть все сборник. В прошлом году трудовая инспекция проверяла. Я что вы говорю, это сверху должно быть обязательно. Вот эти все детали, нюансы. Вот сегодня я никого не вижу из Минобраза. Вот почему сегодня? Ну, я рано еще, вот эти вот лично. Он говорит, слушай, у меня такой документ. Значит, я эти вопросы подниму на координационном совете, я их поднимаю. И нужно отдать должное Наталье Ксении Михальченковой. Она тут же дает поручение, и тут же это как бы выполняется. А потом посмотрите, социальная благополучная семья. Социальная благополучная семья соцзащитывает. Он допустим, что она дает информацию данных, но они вот это семья. Есть такие семьи, которые пьют, не собирают эти документы, не стоят. А можно это сделать? Смотрите, для этого, ведь у нас, когда даже школы вот, собирают справки на продовольственное бесплатное питание, да, и семья, да, нет, и семья не собирает эти справки и не хочет собирать, да, они тогда своим актом все равно и на уровне администрации решают вопрос, что вот унесут они, унесут справки, значит, а дети голодные и так далее. Они принимают решение, составляют акт, и этих детей обучают в этот список на бесплатное питание, потому что за счет местного бюджета идет. Как таких особых, самое главное, мы подключены. Ну, все должна быть бумажка. Есть эта бумажка. Вот защита дает эту бумажку, и все. Я так еще что. Они с другой какой-то колокольни смотрят, когда проверяют проверяющие. Они говорят, что нет, это не подлежит. Где? Потому что нет документа. Где-то. Где-то. Ну с чего взять, что то не благополучие? Да, но вы же понимаете, что все, допустим, невозможно сейчас ввести или регламентировать каким-то документом, потому что оно еще не разработано. А так как есть прецеденты такие, тогда их нужно разработать. Их нужно разработать на уровне федеральном, нужно и на уровне муниципальном, на уровне региональном, для того, чтобы была единая такая единый подход. Я поняла, это надо говорить. Ну, видите, еще такой момент. Несколько лет назад, когда я была в министерстве, мы проговаривали тогда с Министерством труда, и это как бы срабатывало, может быть, вы помните, да? Составлялись списки Министерства труда, центры, которые у них оказали помощи, там, семьи и детям, да, составляли списки этих семей. Причем они взяли эту форму, которую мы им предложили. Не может одна семья каждый год ездить дети, да, потому что много их, да, поэтому был составлен такой, как сказать, ну, там, реестр, схема и так далее. Так, вот эти дети в этом году, эти дети на следующий год, ну, там, другие дети еще, да, и я сама уже, когда приезжала, я видела, что это соблюдается, да, что, по крайней мере, вот, такого не бывает, что одни и те же едут, хотя были, что и одни и те же ехали, там же в этом лагере оставались ко вторую смену, на третью, и так далее. Слава Богу, но ежегодно одни и те же пропадают. А вы знаете почему? Потому что в прошлом году те, которые вот эту систему прошли. В этом году я смотрю, одни и те же фамилии, делить на 2. И что мы с ними можем делать? А отказать никак не можем. Смотрите. Нету документа опять. Нет, они зарегистрировались у вас. Они зарегистрировались. Вот я сейчас, но это не, как говорится, факт, что они зарегистрировались, и они получат путевки. Так ведь?
Ну, вот смотрите, дело все в том, что сегодня на территории муниципального образования что маленькое. Да, вот именно для такой категории. И понятно, что, вот, как вы говорите, одни и те же каждый год, а другие нет. Поэтому это еще один из моментов, который нужно проработать. Регистрация регистрации, но и рассмотреть на уровне Координационного совета муниципального обязательно, чтобы не остались вот те дети, которые ни разу не были. А когда мы уже ребенок, сразу откроет систему, уже сказала, прокуратура открывает систему и смотрит, вот у вас из прокуратуры. Хорошо, а тогда родители будут обращаться в суд, да. И те, которые не попали, которые не получили путевки, да, не попали. Мы вчера только разговаривали о том, что, и я сегодня говорю, не все родители смогут зарегистрироваться, да? У них есть возможность прийти, если отдел образования написать заявление, да, и они это ну, это вот вопрос, это тоже надо принимать. Еще через сайт регистрируется, да. А если которые уже просыпаются потом, скажем, они попали вот в эту заявочную кампанию в первую неделю или месяц, да, они уже ближе вот к этому периоду, они уже приходят и говорят, а мы не знаем, а нам не довели. Вот, потому что некоторые не знают. Некоторые не знают, в школах не говорят, допустим, там, я считаю, что несмотря на то, что образование как бы отвечает, да, за это, то социалка тоже должна от этого не отходить, да, а пусть они. Иногда вот даже мне приходилось, я уезжала в один из районов, я брала отдел образования, отдел министерства туда, опека там была, да, и вот так вот состыковывала их и из центра, и говорю, вот видите, смотрите, вы тут находитесь рядом, вот, через дорогу, и вы не решили вопрос. Образование им не надо, этим тоже не надо, а у них 15 человек в центре, тех, которых можно отправить, причем нам нормальные ребята, нормальные. Там, такая ситуация у нас, вот, мама инвалид второй группы, не ходячая. Да? Интернет тоже не может воспитывать одна дочь. Вот. И она не попадает как мама дочь. Вот тут мы же ситуацию, когда мы рассматривали вопрос, да, имели другие, вот как вот их. Да, надо вообще даже не социальная ребенок получить. И вот как, она воспитывает ребенка. Она не может быть, она не приедет, она хорошая. Девушка никто не увидит. Она постоянно в районе. Мы можем как-то же, ну да, я понимаю. А вот надо. Нет, ребенок хочет, но ребенку не надо. Ребенку надо. А вы понимаете, что будет? Если ребенок хочет, защита может напишет, что они нуждаются, что там, мама, если 30 тысяч, ребенка стоит 30 тысяч, ей придет через год этой маме платить 30 тысяч. Не обращайтесь. И если мы так подведем, во-первых, родители, специалист, я всегда этого боюсь, я говорю, господи, смотрите, почему не описать где-то? Да, нет, вот я и говорю. Нет, я так думаю, что вот хорошо, что вы это озвучили, надо было озвучить при всех, потому что это серьезные вопросы. Не так это, много слышно. И микрофон надо взять, потому что, во-первых, вы об этом говорите со своими заместителями руководителя по соцвопросам. Обязательно. Потому что они это должны озвучивать. Они тоже несут за это ответственность. Ладно, со своей стороны я приведу там эти примеры, которые вы мне привели, и их как-то надо решать. Дальше. Я их могу озвучить. Вот сейчас у нас в мае будет совещание в Уфе уполномоченных, там одна из тем, как бы, оказание помощи семье, там сложности, трудности и так далее. Я могу озвучить этот вопрос, и все вопросы наших уполномоченных, они фиксируются и дальше идут. Другое дело, что вот сейчас буквально 3 года прошло, бабах, пришло решение. 3 года прошло, но решение по одному из вопросов пришло. И эти вопросы ведь, наверное, не только у нас, но и у других, конечно. Оба безработных. У них нет справки подтверждения дохода. Да, не очень много. Ребенок как раз тоже в социальной ситуации,
Просто мы как поступаем? Этих детей зачисляем в ЦРЦ, через ЦРЦ пишет ему ходатайство, и на основе его ходатайства это прикладываем в этот, где вот справка, подтверждение категории. Тоже можно, да, как родители. Но есть мамы, которые не Конечно, не дадут. Никто не дадут. Нет, но с РЦН тоже вы не забывайте. Понимаете, прокуратура стоит очень строго. Да. А иногда и бывает так, что прокуратура, я даже вижу, что с какой-то периодичностью дети какой-то конкретной семьи побыли там они месяц, потом они 2 недели побыли, уже вышли, потом опять родители пишут заявление, опять их туда с РЦН, через какое-то время опять, и то есть в течение года ребенок практически находится в этом центре. Ну, как трудная жизненная ситуация, я спрашиваю, но вы их принимаете, а что вообще с этой семьей? Ну, какой такой ведете, ну, я не знаю, там, контроль за тем, почему они в трудной жизненной ситуации. Оказывается, бьют, и никому ничего не надо для этой семьи. Спасают детей, помогают детям. Но это тоже неправильно, да? Потому что не могут, так сказать, не могут эти родители постоянно, ну, так сказать, не справляются, не делают. Давайте тогда решаем вопрос, и мы как бы детей тогда уже будем определять. Я поняла. Еще вот Свой телефончик дайте, пожалуйста. 24, 26, это вот насчет как категории ДЖС, да, документами, да, что все-таки, если не на этот год, в следующий год нам что-то такое сверху спустить, помощь нам, специалистам, молодежь работает, молодые девочки приходят 25, они потом не разбираются, кто такой ДЖС, потом начинают формировать, а когда приходят штрафы, то ничего, вопрос не. Я даже не поняла, я их не я, думала, ой, мы сюда не раз, да, мне бухгалтер бежит, а мы на тебя сейчас приказ наказывать. А я говорю, давайте, наказывать, а потом вдруг увидела, вдруг 16 тысяч, которые что-то я выявила, потому что нет диплома, нет диплома. А потом они как-то это проверяют, не знаю. А потом я вдруг увидела, утверждает это, замечательно, только фамилия, другая фамилия. Ой, не моя фамилия, это такая, да, это не мои дети. Понимаете? А вот так бы 16 тысяч мои зарплаты. У меня 18 зарплаты. А это как раз говорит о том, как межведомственное взаимодействие. Законная счетная палата что делает? Они делают официальные запросы, они приходят в официальные списки, и они по этим официальным спискам все делают. Но правильно, списки они получили. А у нас есть ситуации, которые никакими списками уже не подтвердятся. Это вот тут надо проговаривать. Когда родители идут в запое, мы знаем, что они в запое месяц уже, и этот ребенок, надо вырастить, в 2021 не получит, да? Но вот я говорила, закон, да, вот мы понимаем. Значит, давайте мы так договоримся. Вы озвучиваете эту проблему обязательно своему заму. У вас там сейчас кто Носов, да, нормально все это. Дальше. Они должны обязательно озвучить. Когда идет ВКС, Мы работаем все в системе, мы все. Я говорю, что вы сейчас нет, это надо озвучивать. У кого есть вопросы, Наталья Алексеевна спрашивает, ни у кого нет вопросов. Понимаете? Ну, надо и в этом году задавать. Вот. Особенно, когда сейчас вот такие вылезают проблемы, и особенно, когда у нас уменьшается количество путевок для такой категории детей. Уменьшается. Потом, смотрите, мы нас представляли, что насчет вот этих трудных детей на биологическом учетом. Вы понимаете? Здесь я хочу в первую очередь, чтобы они уехали, Министерство образования посмотрели результаты. Знаете, еще потому что до 10 мая пофамильно. Я теперь пофамильно отправляю детей. Эти дети, которые состоят в патриотических учетах, мы должны занять все места, которые есть у района для отправления детей. Вы себе не можете представить, что они вытворяли в прошлом году в Черноморском. Они у меня давно даже не работают. Это что-то. Поэтому МВД требует, потому что зачем мы с ними здесь работать, с теми, кто состоит на учете? А то, что они там вытворяют в этих лагерях, а у нас или там, МВД не касается. Они потом говорят, вот их не было, у нас уменьшилось количество преступлений, правонарушений и так далее. А там что? Там она в МВД, она на ушах стояла от наших детей. Там отказывались работать люди, работники Черноморской зойки.
Я говорю, зачем всех, зачем? Ну давайте какие-то отдельные группы, отдельные профильные какие-то смены. Закрыли у нас здесь, в этом самом Сысольском районе, нормально же все было. Или на 5 дней куда-то их отправить. 5 дней, что это 5 дней? Он 3 дня едет, вам одна звонит. 3 дня он едет, 5 дней где-то находится, на 5-й день опять 3 дня едет. Там. Зачем такие вещи делать? Но зато потом по итогам летнего отдыха тоже Министерство ВКС скажет, что такой-то район охватил столько-то процентов трудных, и надо же за это понимать. Понимаете, мы в прошлом году просто с инспектором ОВД, с Еленой Николаевной оспаривали руководителей, потому что чайкам дали дополнительно, пожалуйста, приведите бесплатно то, что вы стоите на учете. Понимаете? Ее трое берем, они балуются, они решают других, там же не хотят. Знаете, вот если это вопрос, о котором там 12 лет еще туда не шла, но если туда едет 17 лет, которым через 2 месяца 18, да, там даже, они там уже За безопасность других-то побоишься. Они же там Те же такое девочки. вытворяют. Ну, когда едет коррекционная школа, и наши дети ездят вот с такими детьми, и уже не знала, что они приезжают, они не плавают. Ну, коррекционные школы тут понятно, тут как бы коррекционные, Да, и я обычно вот как еще не поехал, сироты, когда вот вместе они вот попадают, сироты, они вот такой контингент, который я когда-то своих сопровождала, сирот, в поезде, у него ты видишь, принести подарок, они вот такие, Это не крупные, это социальные сироты. которые с этого, Да. сироты, которые не обязательно попадают, Ну, они же свои. Я не знаю, это такое, как бы даже, это тоже педагог, и вот меня как-то не разговаривали, тоже, допустим, трудная жизненная ситуация, да, очень важно справку. Справку, многие деньги, очень обеспеченные, справку, Вот это не даже. И имея, знаете, и хороший дом, и хорошую машину обеспечена. Вот тебе кто-то говорит, вся в золоте пришла, ДЖС говорит это сама. А знаете, почему получается? Потому что они официально не трудоустроены. И они неофициально делают справки там, или у кого-то открывают свои. А вы понимаете, когда кто-то в том году женщина пришла и говорит, вы ему даете как ТЖ, знаю его Виктора Владимировна, конечно. А как они знают, какими они деньгами дети такие находятся? Да, понимаете? Кому бы надо, кому бы надо. Кого надо, что в семьях вот именно не бьют родители, не жалко их девочек. Их никак не можно. Светлана, да, но я вас жду, и соцзащита дает эти справки. Все, я бегу, я Они официально клянутся, что они мало зарабатывают, эти справочки делают. Хорошо, я поняла, я еще вам позвоню. Нет, просто вот это нужно разобраться с той системой, потому что вот не то, что вот кто зарегистрировался, те и едут, а прописать, может быть, за это. Кто первый справок, кто посел. Мы уже говорили, кто претендент, они пойдут в суд, они пойдут по платформе. Как раньше было, что вот решали на уровне муниципалитета. Вот это Да. ну, Пользовался, а вот это первый раз давайте вот это. Нет, сейчас у меня совсем девочки не можем пойдут в суд, они выиграют. Надо обсудить, Да. понимаете, надо обсудить и, может быть, найти какие-то как варианты. получается, С прокуратурой посоветоваться, как и что. Вот это сама в первую очередь у нас. Я вам хочу сказать, что прокуратура у нас Печногова, она такая, конечно, Вера Анатольевна, но она еще и других позиций смотрит. Мы сидим иногда решаем, какие есть зацепочки, за которые можно потянуть и все это сделать. Она сама И сверху, если придет письмо, ну, пожалуйста, я даже распечатаю, придет родитель, я скажу, вот, пожалуйста, я не могу научить никак. Вот, написали. Да. преимущественно право отдается тем, родителям это будет бесполезно говорить. Они будут стоять на своей позиции. А еще если у них есть факты, что одни ездят, а другие не ездят, а еще есть факты, что они там богато живут, значит, их дети ездят, то вы никак не сможете родителям ничего. Вы просто нужно правильно на основании нормативных документов. Все. А дальше уже получится возможность. Знаете, не он поможет. Чтобы у меня женщина неправильно записалась, потому что были тело ляжет, очень И она она записалась не в том плане, который у нас.
площадке по-разному. Пришла. А что было там нет, я не слышу. Ты мне на меня заявление специалист. Виноват, у меня все, понимаете, все, приходите. Тем более бесплатно. Тем более бесплатно. Конечно. И я виновата стала, что система вообще республиканская, не так сформирована. Ой, я говорю. Ладно, спасибо. Да, давайте ОТЖ все-таки подумаем, надо что-то сделать. Спасибо. Вы же обслуживаете. Сейчас это. Еще 5 минут.
Позвольте презентацию. Вы уже все скинули, да? Спасибо. На компьютер скинули? Ну, я пока просто успел сложить. Ага. А вот это можно было, да, скинуть или сразу? Она у вас, наверное, есть. Я так подозреваю. Да? Да. Прошлогодняя? Или вы скидывали? Ну, она... Да. На рабочем столе вот папочки. Сюда убежала, да? Ага, спасибо. Я буду 4 да, надо отправить срочную заявку. Сколько отправила, сколько решили уйти. Ну и даже я не знаю, конечно, на начало июля. Да, надо будет. Это Ирина Николаевна. Ага. Ирина Николаевна. Ага. А не есть? Пару минуточек, чуть подожди, мужик. Подождем. Позже отпустили на коллегу. Хорошо. Да, и он нормально. Да.
Я хочу представить, слышно меня? Представить Михаила Вячеславовича, отдела заместителя начальника управления, начальника отдела государственного пожарного надзора и профилактической работы, управления надзорной деятельности и профилактической работы Главного управления МЧС России по Республике Коми. Он нам расскажет об организации деятельности администрации, детских оздоровительных организаций при подготовке объектов и в ходе их эксплуатации для проведения смены. Спасибо. Еще раз добрый день. Мы с вами кратенько в рамках регламента обсудим несколько вопросов, которые касаются обеспечения пожарной безопасности. Все реквизиты здесь перечислены на слайде, вы увидели. Нет, в целом, кратенько, мы знаем, что у нас... Извините, Михаил Вячеславович, можно вам громче? Можно? А то там в коридоре громче говорят. Работает? Да, работает. Поближе. Слышно? Слышно. Ну, все мы знаем, что на территории республики ежегодно действуют летние оздоровительные лагеря. Большинство из них, конечно же, формируются на площадке образовательных учреждений. Все вы уже, я знаю, люди опытные, но тем не менее, я думаю, надо повторить. Здесь мы видим, сколько у нас было точных заболеваний, 12 точно. Ну и остальные это на базе образовательных учреждений. Останавливаться не буду. Ну, напомним, что у нас, если мы вернемся к нормативно-правовому обеспечению в области пожарной безопасности, то, конечно же, основные федеральные законы — это номер 69 о пожарной безопасности 1994 года. Кроме этого, необходимо отметить, что у нас имеется федеральный закон номер 123, это технический регламент требований пожарной безопасности. Он у нас уже действует порядка 10 лет. Так вот, напомню вам, что техническое регулирование в области пожарной безопасности как раз таки это установление в нормативных правовых актах Российской Федерации и нормативных документах по пожарной безопасности, требований пожарной безопасности к продукции, процессам, ну и так далее, в том числе для объектов защиты, которые эксплуатируются. Следующий момент. Нормативно-правовым актом Российской Федерации что у нас относится? Это федеральные законы технических регламентов. В частности, я уже сказал, это федеральный закон аж 2008 года номер 123, федеральный закон о пожарной безопасности и иные нормативные правовые акты, которые устанавливают обязательные для исполнения требования пожарной безопасности. Ну, что в принципе здесь указано. Ну, приведу один пример, какие это иные нормативные правовые акты. В частности, это постановление правительства Российской Федерации номер 390, всем вам известное, которое утвердило
правила противопожарного режима в Российской Федерации, которым, в принципе, вы и должны, и можете, и должны руководствоваться в процессе как подготовки, так и прохождения летнего отдыха. Что касается нормативных документов по пожарной безопасности, это национальные стандарты, в основном это ГОСТы, все вы знаете, и своды правил. Например, свод правил системы противопожарной защиты и эвакуационные пути и выхода. Он имеет определенную маркировку, все равно вы ее не запомните, поэтому напоминать не буду. Многие должны понимать, что у нас все-таки на любом объекте защиты, без исключения, в том числе и на объекте летнего оздоровления детей, должна быть создана система обеспечения пожарной безопасности. Это не что-то такое эфемерное, это то, чем вы в принципе и занимаетесь. Она состоит из системы предотвращения пожара, системы противопожарной защиты и комплекса организационно-технических мероприятий по обеспечению пожарной безопасности. Ну, например, что такое система предотвращения пожара? Что туда входит? Кто-то может сказать? Предотвращение. Что? Нет, это неправильно. Предотвращение это что? Это исключение источников. Неисправной электросети возможно? Загорание возможно? Всяких там горючих предметов? Возможно. Так вот, если ее содержать в исправном состоянии, в соответствии с нормативными документами по электроэнергетике, соответственно, такие вот аварийные случаи работы будут сведены практически к нулю или к минимуму. Что касается системы противопожарной защиты, это что? Как вы думаете? Ну, все же написано. Защита против пожара. Чем она достигается? Посредством выполнения противопожарных мероприятий, связанных с какими-то готовыми техническими решениями. Например, в некоторых образовательных учреждениях есть противопожарные стены, в них есть что? Соответственно, проемы, эти проемы заполняются противопожарными преградами. Например, противопожарные двери. Это вот как раз таки один из элементов вот этой системы противопожарной защиты. К ней же также относится, что у нас самое, наверное, вам более знакомое, это системы АППЗ, так называемая, да, автоматическая противопожарная защита. Это система пожарной сигнализации, система оповещения людей о пожаре и управления их эвакуацией. Ну и в некоторых больших объектах эта система какая, кто знает? Система пожаротушения и система дымоудаления. Так вот, все эти системы как раз таки и направлены на защиту людей и имущества от пожара. Ну, а что касается комплекса организационно-технических мероприятий, это как раз вот то, о чем молодой человек на последнем ряду сказал. Да? То есть это и обучение, это и те или иные средства, первичные средства пожаротушения, и иные действия администрации объектов по обеспечению и соблюдению противопожарного режима. То есть вот как раз третье — это противопожарный режим, который у нас установлен постановлением правительства Российской Федерации номер 390, о котором я уже упоминал, который утвердил правила противопожарного режима. Ну, вы все люди грамотные, как минимум преподаватели. Так вот, вы все знаете, что самое, наверное, основное, к чему мы вообще стремимся, это к наличию познаний в голове каждого руководителя, в том числе и в области пожарной безопасности. Чем выше уровень образования, чем выше его познание, тем более серьезно налажена работа в области пожарной безопасности. Ну и в целом система обеспечения пожарной безопасности работает без сбоев. Ну, в дальнейшем, это все теория. Давайте мы
еще вернемся к тому, что у нас пожарная безопасность считается обеспеченной, если два критерия, да? В полном объеме выполнены обязательные требования пожарной безопасности, установленные федеральными законами и технических регламентов, и пожарный риск не превышает допустимых значений. Но в любом случае мы на каждом объекте вместе с вами дружно стремимся к выполнению всех нормативных требований пожарной безопасности. Нарушение организационно-технического характера, вот многие задают вопрос, что это такое. Вот это отсутствие распределительных документов в области обеспечения. Это примеры в области обеспечения пожарной безопасности. Это отсутствие инструкции о мерах пожарной безопасности, отсутствие разработанных и утвержденных специальных программ пожарно-технического минимума для руководителей, ответственных за пожарную безопасность, ну и так далее. Ну, давайте более конкретно от теории к практике все-таки вернемся и подумаем, что нам нужно сделать, чтобы обеспечить эту пожарную безопасность, чтобы наша система работала. Ну, прежде всего, приказами нам надо определить соответствующий противопожарный режим, включающий в себя определение порядка обесточивания электрооборудования по окончании рабочего дня в случае пожара, регламентирование порядка проведения временных огневых и других пожароопасных работ, порядка осмотра и закрытия помещений по окончании работы, действия работников при обнаружении пожара, определение порядка и срока прохождения противопожарного инструктажа, общих минимума, а также назначение лиц, ответственных за их проведение, определение оборудования мест для курения. Ну, опять же, сейчас у нас закон по ограничению курения достаточно серьезно работает, поэтому я думаю, что на территории детских учреждений никакого места для курения, конечно же, нет. Но мы все знаем, что в процессе деятельности у нас не только дети есть в учреждениях, но и взрослые. Поэтому вы своими приказами должны четко определить, что на территории образовательного учреждения курить запрещено. И, кроме того, предусмотреть контроль за соблюдением ваших приказов, в том числе по ограничению. Следующее. Провести ревизию имеющихся первичных средств пожаротушения, а также содержание путей эвакуации. Ну, первичные средства пожаротушения, вы все знаете, в основном это у вас огнетушители, которые расположены на каждом этаже в количестве не менее 2. Вы, соответственно, либо ваш заместитель по административно-хозяйственной части должны их взять все на учет, они записываются все в журнале, имеют соответствующие пометки, когда он был приобретен, либо когда был перезаправлен. Также контролируется с определенной периодичностью их целостность. А если имеется выносной манометр, также контролируется наличие давления в огнетушителе. Что касается содержания путей эвакуации, это самое, наверное, основное, что вы должны на постоянной основе контролировать. Я имею в виду коридоры, проходы, лестничные клетки, тамбуры, выходы непосредственно наружу, ну и так далее. Все, без исключения, пути эвакуации должны содержаться в нормативном состоянии, не загромождаться, ни в коем случае не блокироваться и не закрываться наглухо. Двери эвакуационных выходов могут запираться только на легко открываемые запоры. Никаких замков, врезных, с ключами, которые находятся непонятно где, соответственно, быть не должно. Это является нарушением требований пожарной безопасности, в частности, противопожарного режима, и находит свое отражение в мере ответственности, предусмотренной статьей 20.4 Кодекса Российской Федерации административных правонарушений. Ну, следующее. Обеспечить здание для летнего детского отдыха телефонной связью и устройством для подачи сигнала тревоги при пожаре. Ну, мы все знаем, что многие спрашивают, что такое устройство для подачи сигнала.
Ну, во-первых, вы еще с советского времени знаете, что у нас было 3 длинных звонка в образовательных учреждениях, которые говорили о том, что имеется некая чрезвычайная ситуация, и надо действовать в соответствии с инструкцией, которая вами утверждена, где определены действия в случае возникновения пожара или иной чрезвычайной ситуации. На сегодня уже техника гораздо интереснее, гораздо эффективнее, и вы все знаете, что есть на каждом практически объекте ручные пожарные извещатели. Такие красные коробочки, если говорить по-обывательски, с кнопочкой, которые вы имеете возможность задействовать в случае обнаружения вами пожара. То есть, когда еще извещатель пожарной автоматики в силу, там, скажем, определенной концентрации дыма, либо на начальном этапе возгорания еще не определил в автоматическом режиме, и если вы, соответственно, либо ваш дежурный персонал такую чрезвычайную ситуацию фактически обнаружил, он может абсолютно беспрепятственно, сняв защитную крышечку с ИПР, извещателя пожарного ручного, соответственно, нажать кнопку и задействовать систему оповещения людей о пожаре и эвакуации. Вот вам, пожалуйста, один из ответов на вопрос о устройстве для подачи сигнала тревоги. Проверить наличие из помещений этажей зданий для летнего детского отдыха не менее 2 эвакуационных выходов. Ну, это стандартное требование нормативных документов, которые, в принципе, на сегодня никаких сомнений не вызывают. Ну и еще раз напоминаю, что категорически запрещено размещать детей в мансардных помещениях деревянных зданий, а также более 50 детей в деревянных зданиях и зданиях из других горючих материалов. Кроме того, вам еще раз напоминаю, что при проведении каких-то массовых мероприятий на объекте защиты, я имею в виду культурных, массовых, театральных, постановочки показывают, еще раз напоминаю, что все такие мероприятия с массовым пребыванием людей готовятся заранее. И, соответственно, если они проводятся в деревянных зданиях, то нужно учитывать вот этот показатель относительно количества детей, а также по количеству эвакуационных выходов минимально необходимых для соблюдения требований пожарной безопасности. То есть не менее 2. В том числе из зальных помещений. Еще один момент. Переработать, актуализировать инструкцию о мерах пожарной безопасности и привести ее в соответствии с требованиями, установленными разделом, соответственно, 18 правилом. Там все четко прописано. Я повторяться не буду. У вас уже эти инструкции неоднократно перерабатывали. Вы знаете весь противопожарный режим, который вы должны определить, там в том числе указан. Следующее. Актуализировать инструкцию о порядке действий обслуживающего персонала на случай возникновения пожара в дневное и ночное время. Вот как раз таки инструкция о мерах пожарной безопасности, в том числе включает в себя инструкцию о порядке действий. Следующий момент. С учетом кадрового потенциала назначить, либо переназначить лицо ответственное за пожарную безопасность. Это требование, опять же, правил противопожарного режима. Понятно, что руководитель образовательного объекта не всегда может заниматься всеми направлениями, потому что у него еще там и учебный процесс, и именно образовательный процесс, и что-то из обеспечения материально-технического на объектах защиты, ну и так далее. Поэтому в любом случае такого рода ответственное должностное лицо должно быть назначено, и оно должно вести это направление в полном объеме с учетом требований пожарной безопасности. Актуализировать инструкцию действий персонала по эвакуации людей при пожаре, а также спланировать и провести практическую тренировку осуществляющих свою деятельность на объекте. Ну, все вы знаете, что до начала смены вы с дежурным персоналом проводите соответствующую инструктивную работу. Когда заехали дети, вы проводите в
первые дни практическую тренировку с задействованием системы оповещения людей о пожаре. Для чего это делается? Для того, чтобы не то, что вы забыли и вспомнили, а для того, чтобы еще раз потренировать себя и детей на правильные действия в случае возникновения пожара. Все это оформляется актами, в произвольной, можно сказать, форме. Ничего в этом страшного и хитрого нет. Ну, то, что про режим курения я уже вам говорил, никаких мест на территории оздоровительного лагеря для курения быть не может. Ну, это законом запрещено, вы сами знаете об этом, да? Повторяться не буду. Следующий момент. В процессе эксплуатации зданий. На что нужно обратить внимание? Поддержание в работоспособном состоянии автоматических средств обнаружения и оповещения людей о пожаре, это система автоматической пожарной сигнализации, система оповещения людей. И еще раз я вам повторяю, что указанные системы должны вами контролироваться ежедневно. Ежедневно по тем извещателям, которые находятся непосредственно на приборе автоматической пожарной сигнализации. Инструкции, которые должны быть рядом с этим прибором, как раз таки указывают, какие индикаторы или светоуказатели информируют вас о неисправности шлейфа пожарной сигнализации или в целом всей системы пожарной сигнализации. Если вы обнаружили любую неисправность, вы должны непосредственно позвонить в обслуживающую организацию, с которыми у вас должны быть договорные отношения в соответствии с правилами, которая имеет, соответственно, лицензию на выполнение указанных видов работ, для оперативного устранения всех нарушений, связанных с деятельностью системы обеспечения безопасности. Но это не значит, что указанные должностные лица этих организаций должны к вам ехать в течение недели. Все это должно осуществляться в оперативном порядке. При указанных случаях вы задействуете дополнительные меры по обеспечению безопасности, в том числе дополнительное дежурство дежурного персонала. А в определенных случаях, когда имеется возможность, и в целом отказываетесь от эксплуатации помещений, где нет или не работают системы обнаружения и оповещения людей о пожаре. Соответственно, также вы проверяете огнетушители, как я уже сказал, наличие телефонной связи. Не забывайте, что вы передаете сведения о количестве детей и персонала в ближайшее подразделение пожарной охраны. Не забывайте, что у персонала на объектах с ночным пребыванием людей, соответственно, в инструкции определяются два вида действий в дневное и ночное время. Персонал должен быть обеспечен электрическими фонарями, средствами индивидуальной защиты органов дыхания и зрения человека от токсичных продуктов горения. Про ежедневную передачу я вам уже сказал, про инструкцию сказал. Проведение практических тренировок тоже я коснулся. Ну и в обязательном порядке, особенно у сезонных работников, проверяйте наличие документов о прохождении ими, соответственно, инструктажей в области пожарной безопасности и проведение с ними занятий по почте ХМИО, по тем или иным категориям. Также напоминаю, что запрещается использовать чердаки, технические этажи, вент-камеры, другие техпомещения для организации производственных участков, мастерских, для хранения продукции, оборудования, мебели и других посторонних предметов.
Запрещается снимать предусмотренные проектной документацией двери эвакуационных выходов из поэтажных коридоров, другие двери, препятствующие распространению опасных факторов пожара на путях эвакуации. Производить изменения объемно-планировочных решений и размещение инженерных коммуникаций и оборудования, в результате которых ограничивается доступ к огнетушителям, пожарным кранам и другим системам обеспечения пожарной безопасности. Загромождать мебелью, оборудованием и другими предметами эвакуационные пути и двери. Ну и еще один момент, который на сегодня также, наверное, актуален. У нас 12 учреждений, практически все находятся в зоне, подверженной угрозе перехода природных пожаров. Еще раз вам напоминаю, что основными элементами в обеспечении вот таких вот объектов, обеспечения именно пожарной безопасности, являются противопожарный разрыв, минерализованная полоса, опять же, наличие источников наружного противопожарного снабжения. Все вы знаете, это пожарные водоемы, пожарные гидранты. Опять же, наличие площадок на естественных водоисточниках для установки пожарной техники. Обращаю внимание на наличие системы оповещения общий объект ООД, первичные средства пожаротушения, наличие добровольцев, которые могут использовать первичные средства пожаротушения, а также пожарные мотопомпы. Ну и, конечно же, самое главное, чтобы в инструкциях о мерах пожарной безопасности была четко определен порядок действий в случае возникновения угрозы перехода опасных факторов природного пожара на объект защиты. Для чего? Для того, чтобы своевременно эвакуировать людей из такого учреждения, которое действительно является учреждением, находящимся в лесной зоне. Вот, наверное, все, что я вам кратенько хотел сказать. Еще говорю, что все вопросы, которые касаются обеспечения пожарной безопасности, я нормативные правовые акты назвал. Ну, еще раз напоминаю, что у нас имеются телефоны экстренного вызова подразделений пожарной охраны и сообщения о любой чрезвычайной ситуации. В связи с чем советую, не вам, желаю даже, не советую, а желаю все-таки этими телефонами не пользоваться для сообщения чрезвычайной ситуации, а все-таки заниматься обеспечением пожарной безопасности, обеспечением этой системы пожарной безопасности на объекте. И тогда все будет у вас замечательно, прекрасно. И спать вы будете спокойно. Если есть вопросы, я готов на них ответить. Может быть, какие-то проблемные ситуации возникли. Можно пока формулируется вопрос немножко другого. Коллеги, смотрите, вот только что Михаил Вячеславович нам говорил о том, что если объект отдыха и оздоровления расположен в лесной зоне, то необходимо там продумать ряд мероприятий, в том числе минимизация полос. Я бы хотела сказать, что вот, если все-таки возникает необходимость эвакуации, мы все с вами должны понимать, что у нас заблаговременно должен сформирован подписан договор об эвакуации на тот объект, который более близко расположен, ну и так далее. То есть мы с вами такие договоры на эвакуацию сейчас прорабатывали в рамках различных направлений безопасности, и по пожарной безопасности, и при рассмотрении вопроса об туристической освещенности объектов образования. Вот такие договоры нужно поднять и посмотреть, насколько они будут актуальны в летний период. Например, условная школа эвакуируется из одного здания своего в другое здание этого же юрлица. Возможно, в этом случае вопрос урегулирован. Если, например, школа или детский сад или учреждение культуры эвакуируется в какую-то школу, которая в этот период времени будет закрыта, да, то есть не будет туда доступа. Эти все моменты нужно заблаговременно просчитать и понять, насколько вот эти места, куда вы должны будете эвакуироваться, будут готовы к вас принять летний период. Спасибо. Да, это абсолютно важно. Мы
Почему этот вопрос не сильно акцентирую, потому что фактически для населенных пунктов, наверное, очень характерно наличие таких пунктов временного размещения именно в образовательных учреждениях на самом деле. И я думаю, наверное, вы самые подготовленные из учреждений в этом направлении, потому что знаете, что такого рода пункты временного размещения, они всегда в каждом населенном пункте формируются. Это что-то на вроде дубляжа, да? Такой дублирующий объект, куда можно переместить в случае необходимости при любой ситуации. Не обязательно эта ситуация связана с пожаром. Переместить именно воспитанников, учащихся в экстренном случае. Есть еще вопрос? Ну, в любом случае, я вам желаю хорошего прохождения летнего пожароопасного сезона. Напоминаю вам, что всю информацию, которая вам будет необходима, вы можете получить на сайте Главного управления МЧС России в системе интернет. Если вы не хотите ей пользоваться, вы можете получить информацию непосредственно в отделах, отделениях надзорной деятельности на территории муниципального района или городского округа. У нас в каждом есть специалисты. Ну и если уж совсем не хочется ходить, то у нас есть телефоны, которые вот на сайте, я озвучивать просто не буду. В каждом территориальном отделении имеется телефон, к которому вы можете позвонить и проконсультироваться о тех проблемных вопросах, которые вас беспокоят. У меня все. Спасибо за внимание. Спасибо, Михаил. Об организации террористической безопасности в детских оздоровительных лагерях нам расскажет Владислав Владимирович, начальник отдела по профилактике терроризма и проведению эвакуационных мероприятий Комитета Республики гражданской обороны и чрезвычайных ситуаций. Добрый день, уважаемые коллеги. Учитывая, что время моего выступления немножко сдвинулось, слышно меня хорошо? Вот. Я буду очень краток, потому как говорить вам о тех требованиях антитеррористической отчетности, которые предъявляются к образовательным организациям, я сейчас, если я начну, то будет скучно и неинтересно. Вы их знаете прекрасно, вы руководите. Могу только сказать следующее, что постановление правительства по антитеррористической отчетности объектов образования имеет номер 1235, все его вы знаете. Самое сложное постановление правительства из всех, которые сейчас есть на нынешнее время, я говорю про открытые, которые не имеют гриппа. Вот, далее. Пока еще не закончились мероприятия, которые касаются полностью всей методической помощи для вас по реализации этого постановления. И все мы прекрасно понимаем, что для того, чтобы антитеррористическая отчетность этих объектов, уважаемые коллеги, я прошу внимания, 10 минут. Отвлечься от телефонов, от личных разговоров. Я все тоже прошу не потому, что мне очень этого хочется, а мне всегда хочется поговорить с землей. Понимаете? А для того, чтобы вам довести то, что мне должен довести. Далее. Необходимо отметить, что финансирование, которое требует реализации этого постановления, какими-то дозами, но оно поступает. Уже, наверное, выступали для меня здесь сотрудники отдела комплексной безопасности, да? Муниципальные образования здесь тоже какие-то деньги выделяют. И разделим на две части. Требования отчетности – это те мероприятия, которые касаются финансирования инженерно-технического состояния, видеонаблюдения, кнопкоорганизация, охрана и тому подобное. То, что нужно требовать денег. И то, что денег не требует. Назначение ответственного, проведение инструктажей, проведение тренировок, организация связи с теми или иными федеральными органами, которые вам необходимо работать. Забегая в сторону от нашей с вами темы, скажу следующее, что аппарат внутренней миссии, 2 года подряд планируется мероприятие, называемое комплексное учение с органами исполнительной власти. И 2 органа исполнительной власти мы уже провели, с 2 органами исполнительной власти мы такие мероприятия провели. Первое это было Минобраз, самое большое и емкое министерство, которое имеет и отвечает за антитеррористическую, скажем так, не только СМИ государственных учреждений, а также и за отрасль в целом с муниципалитетом работы. И в прошлом году, в 2018 в конце года, мы провели такое же комплексное учение с Министерством культуры. В этом году планируется Минздрав. Что мы, коллеги, я на этом все сейчас и построю свое вступление конкретно. Что мы выяснили? Да, антитеррористическая отчетность требует вложений, требует решений. Это дело не одного года.
Мы это понимаем. В летних оздоровительных лагерях и других учреждениях, где будут проходить отдых детей, требования точно такие же. Дополнительных требований нет. Я вам не могу сказать, что вот для школы номер 12 требования вот такие, а для лагеря, скажем, Гренады требований других нет. Они точно такие же. Поэтому я не буду вам говорить. Но, учитывая, что проводя вот эти комплексные учения, мы поняли, что руководство, первое, само, не знает порядок действий в случае угрозы теракта или его совершения, раз, не знает. Его заместители не знают этого. Персонал не знает. И люди, которые обучаются там, тоже не знают. Поэтому в этом году было принято решение. Значит, мы пока зашли с муниципальной стороны, и аппарат делает такой документ в конце года, как планирование деятельности муниципальных антитеррористических комиссий, где было определено провести занятия с руководителями структурных подразделений, довести, с вами проводить занятия, точно, для всех других муниципалитетов есть такая составляющая. Занятия по порядку действий, принять отчет у вас, в марте месяце провести тренировки по установлению уровня физической опасности. Вот в Узенске мы буквально были недавно, на прошлой неделе приехали. Очень все неплохо обстоит дело. В те будем в конце года, в октябре. И тем самым хотя бы немножко привлечь ваше внимание к этой ситуации. Итак, есть у вас видеонаблюдение, есть у вас физическая охрана или нет, если возникла угроза совершения теракта, или нашли предмет, или вам поступила анонимная угроза, вы должны действовать. Есть деньги, нет денег, понятно? Вы должны действовать. Согласны со мной? Вот сейчас я вам об этом расскажу. Как вы должны действовать и что говорить, кому, где, как. Учитывая, что у нас республика есть, в СУ есть пилотный проект, это интересно, нам с вами легче, чем было в России. А также, как должны действовать все остальные, кто находится на вашем объекте. Позвольте мне сейчас быстро включить презентацию, я вам это все расскажу. Страшнейшая тайна. Вы заметили, что даже к этому занятию здание института затянули зеленым цветом, чтобы натовские бомбардировщики ни в коем случае нас с вами сейчас не поразили. Это шутка. Потому что после обеда желание уснуть всегда есть, да? Отсюда никто не выйдет живым. Очень живым будет. Александр, не пугайте. Коллеги, внимание теперь. Очень кратко. Ты надеюсь, работает, да? Есть в постановлении правительства 1235 раздел. И называется он о порядке информирования об угрозе совершения террористического акта или о совершении на объектах доведения информации. Я, может быть, немножко срезал, потому что это достаточно большое название. Во всех постановлениях правительства, кто здесь представляет здесь объекты культуры, спорта, есть подобный раздел. И он написан уже, он написан. И если мы с вами его не выполним, не дай бог, что я же говорил, уже видите, уже на вот есть. Вот. И если мы с вами неправильно будем действовать, а мы действуем неправильно, когда, не дай бог, что-то произойдет, а разбор полетов будет обязательно, ну, в общем, у нас с вами спросят, почему? Итак, коллеги, в случае, начинаю занятие не с действия руководителя, а с действия тех, кто у вас находится на объекте. Понятно? Не руководитель. Порядок действия работника объекта, вашего сотрудника, от технички до зама вашего. Я так понимаю, здесь первое лицо находится? Практически. Порядок действия работника объекта при получении информации, в том числе и анонимной, как это было в Стывкаре, в этом году, об угрозе совершения теракта на объекте или территории. Первое. Не хватается телефона, не звонит 112 ничего. Вы, или точнее, тот человек, который не является руководителем, незамедлительно сообщает указанную информацию должностному лицу, осуществляя непосредственное руководство деятельности работников организации, или лицу его замещающему. Еще раз говорю, директору или руководителю, или его лицу замещающему. Директор уехал в Министерство образования, оставил себя Иван Иванович, оставляющий меня. Вот он и выполняет в данный момент роль руководителя. Еще раз. Увидели, узнали, никто не звонит никуда, ни в ФСБ, ни в МВД. Говорится все, руководитель. Второе. Следует указания, полученным от руководителя организации. После того, как руководитель организации сделает свои мероприятия, я остановлюсь на них чуть позже. Вот этот сотрудник, с учетом поступающих указаний от руководства учреждения или руководства органа, являющегося правообладателем,
обеспечивает, не выполняет, обеспечивает оповещение работников и иных, находящихся на объекте территории об угрозе совершения теракта, обеспечивает безопасную и беспрепятственную эвакуацию людей, обеспечивает усиление охраны и контроля пропускного режима и внутриобъектового режима, обеспечивает прекращение доступа посторонних на объект, обеспечивает беспрепятственный доступ на объект оперативных подразделений, которые прибудут туда по своим задачам. Это делает сотрудник объекта. Теперь, что делает руководитель? Внимание! Руководитель при получении информации, в том числе анонимной, об угрозе совершения теракта на объекте или территории. Первое. Незамедлительно. Фраза ключевая. Информирует об этом. Вторая ключевая фраза. С помощью любых доступных средств связи. Мобильный телефон, рабочий телефон, факс, электронная почта. Любой возможный средств связи. Конкретно не определен. И сообщает ФСБ, Росгвардию, БМВД, МЧС, а также органы и организацию, являющиеся правообладателем. Сделали. Вопрос можно по ходу? Чуть позже. Сообщает при этом свою фамилию, имя, отчество, занимаемую должность, наименование объекта или территории, его точный адрес, количество находящихся на объекте или территории людей, дату, время обнаружения угрозы, получения информации о совершении теракта, наиболее полное точное описание угрозы совершения теракта и другие значимые сведения. Записывается фамилия, имя, отчество, занимаемую должность, лица, принявшие информацию, а также дату и время ее передачи. Второе. Третье. Руководитель. После того, как закончились все разговоры, я вам говорю, как написано постановление. Сейчас будем говорить, как оно в жизни будет. Забегая ваш вопрос, конечно, отвечаю. Руководитель оповещает работников и иных лиц, находящихся на объекте территории, об угрозе совершения теракта. Помните, да, у нас требования по античности объектов образования, есть такой пункт, где говорится об устройстве речевого оповещения. Часть школы уже даже поставила. Безопасную и беспрепятственную эвакуацию людей, находящихся на объекте территории. Особенно сейчас будет, я скажу, по этому теме. Усиление охраны и контроля пропускного и внутриобъектового режима, а также прекращение доступа граждан и транспортных средств, внимание, и транспортных средств на объект. И беспрепятственный доступ на объект тех силовиков, которые прибудут к вам для неликвидации последствий или борьбы с терроризмом. Вот основные действия руководителя. Итак, коллеги, мы совершенно думаем точно так же, как вы, относительно того, что я сказал. В прошлом году формировали документ в Национальный комитет об совершенствовании профилактической работы в области, определенной области, есть такой документ главы республики, представитель НАК, о том, что данный алгоритм сложен. Но вы представляете, 4 федералам позвонить, сказать, получить точную информацию, но это сложно. Согласны со мной? Сложно. В обычных условиях это нормально. В условиях, когда требуется принятие решения об эвакуации или вообще действия зимой, летом, в условиях лагеря, который находится за пределами связи, ну сложно. Мы с вами имеем большой плюс. Республика Коми находится в 11 федерации, на котором обкатывается, то есть пилотный проект системы 112. Вы можете использовать систему 112. И там операторы уже сделают за вас эту работу. Надо уточнить только единственное, что с Росгвардией, если у них там телефончик, потому что, насколько я знаю, на начало года его там не было. Второе. Особенности эвакуации. Постановление 1235 в его требованиях есть такой документ, предусматривается как план эвакуации сотрудников и всех присутствующих на объекте в случае угрозы теракта или его совершения. Вот отдельный документ, понимаете? Вот сейчас у меня коллега с МЧС говорил по вопросам пожарной безопасности. Вы все прекрасно понимаете, что такое план эвакуации, который висит на стене. Все, по нему вопросов нет. Вы находитесь здесь, выходы такие-то эвакуационные, лестница там, двери там, окна там, этаж вот перед вами. Здесь законодатель, когда формировал постановление правительства 1235, предположительно, мы пока предполагаем, потому что нет никаких разъяснений, и сейчас это дело Комиссия безопасности Министерства образования, занимается этим вопросом. Мы обговорили, так как мы видим в субъекте это
как будет выглядеть работа руководителя при эвакуации и что такое план эвакуации при угрозе. Коллеги, особенность туристической темы, она имеет под собой то, первое, что это мероприятие, которое проводится без определенного опыта, угроз туризма может в ближайшие 15 лет было. Так, еще раз скажем. Второе, требования новые. Третье, действовать как при пожаре мы не можем. Все, забудьте, вот, при пожаре вы тренируетесь вот так, по террору вы тренируетесь по-другому. Совершенно, это разные вещи, совершенно. Почему? Имея знания о тактике действий тех негодяев, которые могут создать условия теракта на объекте, заложительное устройство или заходить заложники, все это понятно, или анонимно сообщить о том, что сопредельное устройство находится. Как правило, уклад закладывается не один, а два и более самодельных устройств. Пример вам, не образовательная организация. Примером может служить ситуация с Невским экспрессом. Помните, да? Ну, это не вчера, как говорится, было, да? Это несколько лет назад было. Когда поезд Невский экспресс при террористическом акте сходит с рельс, погибает какое-то количество людей, тишина. Определенные службы прибывают на место, начинают проводить определенные мероприятия, подрывать проводное устройство. Понимаете? А потом и третье было обнаружено еще, чтобы вы понимали. Такая же ситуация возникать может в любом образовательном организации. Я говорю про образовательное, то же самое касается спорта, культуры, постановления, в принципе, те тоже написано везде. Вот. То есть, центральный выход, который используется, как правило, да, и основные запасные выходы, которые используются для эвакуации при пожаре, вами оттренировано и используется. Здесь, возможно, придется вам действовать несколько не так. Для этого руководителю надо заранее, вот с этим планом, продумать о том, через какой эвакуационный выход я буду выводить людей, детей и персонал на улицу при угрозе теракта. Центральный выход не использовать нецелесообразно, потому что, скорее всего, там находится что-нибудь. Понимаете? Но, как это выяснить? Руководителю желательно при тренировках, которые вы будете организовывать в перспективе, я думаю, мы организуем, например, с органами власти чуть вот во второй половине этого года. Да не думаю, а организуем обязательно. Значит, продумать, когда вы говорите персоналу о том, что у вас есть определенные угрозы, когда это не иметь так называемый, знаете, вооруженные силы, есть боевой расчет, да? Вот, допустим, завхоз, допустим, и один из там технических работников, к примеру, там, электрик, наблюдает за открывает запасный выход и наблюдает, нет ли там что-нибудь постороннего. Вот так вот визуально, да, другого варианта нет. Вы же не специалисты, у вас же нет неких приборов, вы не обучены этому. Наблюдает, но нет там ничего. Значит, сюда выводить не можно. Сообщать директору. В 1 и 2 вывели, а там уже действует само собой. Почитали, вывели людей в соответствующее здание, все равно как преподавать. Вот особенности, понимаете? Центральный выход использовать нецелесообразно, еще раз говорю. Заранее прославлять те выходы, которые вам можно использовать с помощью своего персонала. Вот особенности, скажем, такого момента. Дальше. Еще раз говорю, никто не имеет жесткого, конкретного понимания, как действовать в случае, если несколько объектов образования или несколько объектов культуры или спорта одновременно получают информацию об анонимном, допустим, в том числе, об угрозе теракта. Да, такая ситуация была в этом году. Она была сложная, силовикам сложная, и руководителям сложная. Но ваша задача, первое, сообщить раз, два, три силовикам, принять меры к эвакуации, принять меры к ограничению доступа, принять меры к доступу как раз на роль силовиков туда. Это основное. Коллеги, я не буду больше здесь ничего говорить, потому что иначе мои слова, они просто, вы устанете от меня. А нужно, чтобы вы это запомнили. Еще раз говорю, это все написано в постановлении правительства Российской Федерации. Если мы с вами это не выполняем, значит, мы с вами не знаем этого, и мы с вами нарушаем. Это не рекомендации, это постановление правительства Российской Федерации. Теперь вопрос. Все. Коллеги, если есть ко мне вопросы еще, другого характера, готов ответить. Если нет, я оставлю время уже, потому что я уже и так на 5 минут больше задержался. Вопросы еще будут? Спасибо большое. И я приглашаю Татьяну Анатольевну, главного специалиста, эксперта отдела санитарного надзора Управления Федеральной службы по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека Республики Коми о порядке получения санитарно-эпидемиологического заключения на деятельность организации отдыха и оздоровления детей.
Добрый день. Очень рада принять участие в семинаре. Всех с наступающей летней оздоровительной кампанией. Ну а теперь о порядке открытия летних оздоровительных учреждений. С 2017 года постановлением правительства введен порядок особого открытия летних оздоровительных учреждений. Очень серьезным документом это санитарно-эпидемиологическое заключение о соответствии деятельности организации отдыха и оздоровления установленным правилам. На сегодня правил несколько. Это требования к лагерям с дневным пребыванием, к лагерям стационарным, загородным лагерям, к лагерям труда и отдыха и к детским санаториям. На эти, если открываются там лагеря, значит, эти учреждения, мы выдаем санитарно-эпидемиологическое заключение. Какой порядок? Порядок пошаговый. Первый этап – это подача заявления о получении санитарно-эпидемиологического заключения. Этот порядок определяется регламентом, который утвержден Федеральной службой, и он подается на определенном бланке заявления. И деятельность, на которую мы выдаем заключение, называется деятельность организации и отдыха и оздоровления. На сегодня уже вот мы работаем второй год, тем не менее заявления идут. Просим разрешить открытие лагеря. Такой вид документа мы принимаем как уведомление, и на такой документ санитарно-эпидемиологическое заключение не выдается. Только первое – это форменный наш бланк заявления на выдачу санитарно-эпидемиологического заключения на деятельность отдыха и оздоровления. Заявление находится на нашем сайте, его можно взять, и на этом заявлении пишется то, что вы хотите получить. В заявлении указывается обязательно, на какое количество детей вы планируете открыть лагерь. У нас есть приказ Федеральной службы, в котором в санитарно-эпидемиологическом заключении будет указано лагерь с дневным пребыванием на базе такого-то учреждения, на какое количество детей, допустим, на 100. И если в лагере при проверке окажется 105 детей, то это уже нарушение требований, и это наказывается. То есть сразу изначально думается и представляется то количество детей, на которое вы планируете открывать. Это первый этап, значит, подача санитарно-эпидемиологического заключения. Заявление подается за 90 дней до открытия лагеря. Так предполагает регламент. 2 месяца мы даем экспертам на оценку условий содержания. Они проверяют здание, строение, сооружение, оценку и выписывают экспертное заключение. Это экспертное заключение приходит в территориальное отдел или в управление, где мы проводим оценку экспертного заключения, соглашаемся или не соглашаемся и выдаем санитарно-эпидемиологического заключения. Итого 90 дней. Второй этап. Вы подали заявление. Собирайте все информацию, сколько и когда ваши дети будут отдыхать. И за 2 месяца до открытия, я говорю про лагеря с дневным пребыванием, за месяц лагерь труда и отдыха, за 2 месяца стационарный лагерь отправляют нам уведомление. В этом уведомлении указывается точная дата открытия, точное количество детей, длительность смен и количество смен. Это второй документ уведомления. Он тоже регистрируется, и его обязательно у нас проверяют органы прокуратуры по этапному действию соблюдения санитарного законодательства. В этот момент проводится экспертиза. И мы выписываем, в лучшем случае, вам санитарно-эпидемиологическое заключение. Санитарным правилом предполагается, что когда проводится экспертиза, и вы даете уведомление, у вас в этот период проводятся свои мероприятия. Сотрудники проводят медицинский осмотр, проходят гигиеническое обучение с последующей аттестацией. Вы заключаете договора на организацию питания, на организацию питьевого режима. И поэтому за месяц до открытия лагеря, это 3-й этап и 3-й шаг, вы предоставляете нам пакет документов. В пакете документов вы предоставляете нам окончательный приказ по организации летнего оздоровительного учреждения, в
котором вы укажете время работы точное, режим работы, сотрудники, принимающие участие в летней кампании, их должностные обязанности, кто уборщик, кто воспитатель. Вы прикладываете утвержденный штатное расписание сотрудников, данные медицинского осмотра сотрудников, данные о прививках, что на сегодня очень обязательно, и данные о гигиеническом обучении. Примерное меню, режим дня, список поставщиков пищевых продуктов, договора на организацию питьевого режима, если вы получаете расфасованную воду. И если есть скважина, децентрализованное водоснабжение, колодцы, бассейны, то результаты производственного контроля за качеством воды в этих источниках. Вот этот пакет документов обязателен. В прошлом году мы составили 35 протоколов и наказали 35 директоров лагерей, которые не предоставили документы. Имейте в виду, что на каждый лагерь заводится отдельная папка. И если этих документов каких-то нет, мы обязательно к вам придем. У нас для этого есть приказ о внеплановых проверках. И если учреждение не предоставляет эти документы, у нас всегда вызывает вопрос, почему нет документов? Значит, в чем-то есть проблема. И обязательно мы выходим. Первый протокол составляется по 19.7 КАП. Это за непредоставление обязательных требований составления, которые необходимо нам представить. А второй уже будем по факту, то есть какие-то проблемы в учреждении есть. То есть пакет документов это обязателен. Пакет приходит к нам, сотрудники просматривают. Ага, значит, хорошее примерное меню, прекрасное прохождение медицинского осмотра, гигиенического обучения. По прививкам мы можем еще позвонить и поправить, что вот у вас Иванова Мария Петровна, она не прошла у вас корь. А другой сотрудник, у них нет данных по дифтерии. То есть в этот момент за месяц мы можем поправить ситуацию, помочь решить какие-то ситуационные моменты. К работе в летнее оздоровительное учреждение допускаются только те сотрудники, которые полностью прошли медицинский осмотр в полном объеме и прошли гигиеническое обучение. Гигиеническое обучение для лагерей с дневным пребыванием – это 1 раз в 2 года. Мы принимаем гигиеническое обучение, если они прошли как педагоги. И в отличие от школьного требования к общеобразовательному учреждению, все сотрудники лагеря с дневным пребыванием, или лагеря труда и отдыха, или стационарного лагеря, все абсолютно проходят гигиеническое обучение. Кто в школе не проходит гигиеническое обучение, не подлежит, это уборщицы. В период работы в школе у нас подлежит гигиеническому обучению только сотрудники, связанные с воспитанием и обучением детей. Они выпадают из гигиенического обучения. Поэтому для лагеря с дневным пребыванием обучение вот этой категории обязательно должно быть. По прививкам. Прививки сейчас очень жестко смотрятся. Это наличие нескольких прививок. Это прививки АКДС, которые проходятся 1 раз в 10 лет. Прививки от вирусного гепатита, 3 прививки с ревакцинацией, прививка от кори и краснухи, в соответствии национального календаря. И работники пищеблока проходят прививки от гепатита А. Это записано в санитарных правилах. Вот и весь перечень. Прививки от клещевого энцефалита, от гриппа – это прививки, не вошедшие в национальный календарь, они делаются по желанию ситуации на объектах. Все данные медицинского осмотра и гигиенического обучения заносятся только в личную медицинскую книжку. И документы, являющие основанием для приема на работу, это только личная медицинская книжка. Кроме того, уже 2-й год введены изменения в санитарное правило по профилактике острых кишечных инфекций. Сотрудники пищеблока дополнительно перед летней кампанией проходят обследование на носительство кишечных инфекций и на носительство вирусных инфекций. Это только перед оздоровительным сезоном, то есть в мае месяце начинается сдача анализов на ротонура астра вирусной инфекции,
И я вам скажу, что где-то 20% сотрудников пищеблока являются носителем этой инфекции. Они проходят дальнейшее лечение и допускаются снова до работы. По проведению акарицидной обработки. Те территории, которые являются эндемичными по клещевому энцефалиту, подлежат обработке акарицидной. Но не просто подлежат. Когда проводится обработка, через 3 дня проводится обязательно контроль обработки. И проводится у нас открытие лагеря только при наличии 2 документов. Это проведение акта акарицидной обработки и акт проверка эффективности проведения акарицидных работ. То есть 2 документа. Тогда территория, она обрабатывается. У кого имеется несколько смен, обработка проводится перед каждой сменой, в пересменку. По медицинскому обеспечению. Каждый лагерь с дневным пребыванием должен иметь или медицинский пункт, или медицинский кабинет. В чем разница? Медицинский пункт – это кабинет, ну, в буквальном смысле кабинет, но не имеющий лицензии на медицинскую деятельность. В таком случае учреждение при наличии медицинского пункта заключает договор с медицинской организацией, имеющей лицензию на оказание медицинской помощи. Мы принимаем 2 вида помощи. Это или фельдшерская помощь, или велопедиатрия. Но если, допустим, в школе имеется кабинет, где проводится только предрейсовый осмотр водителей, такой кабинет не может оказывать медицинскую помощь для лагеря с дневным пребыванием. Поэтому медицинский пункт при наличии лицензированного медицинского учреждения и второе, свой медицинский кабинет при наличии лицензии на этот вид деятельности. При наличии медицинского пункта всегда еще открывается 2-й кабинет, это изолятор для организации временной изоляции больного ребенка с травмой или с какими-то инфекционными заболеваниями. Открытие лагеря проводится обязательно, в приказе указывается длительность работы лагеря. И длительность работы лагеря должна составлять не менее 21 календарного дня. Каждый день календарный – это день нормального пребывания ребенка. И, допустим, в течение июня месяца у нас есть 12 июня, это праздничный день, и вопросов очень много по нему. Можем ли мы считать календарным днем 12 июня, если мы дадим на этот день сухой паёк? Нет, этот день не считается. Только при организации полноценного горячего питания считается пребывание ребенка в лагере. 21 календарный день. По лагерям труда и отдыха. Значит, это все было по лагерям с дневным пребыванием. Лагеря труда и отдыха. Первое требование, значит, еще повторяю, это обязательно уведомление нас до открытия лагеря, не менее чем за месяц до открытия лагеря. Это составление списков детей, достигших 14 лет. Указание вида работ обязательно, чем дети будут заниматься. Вот. И длительность пребывания лагеря труда и отдыха, она не ограничена временем, но она должна составлять не менее 7 дней. То есть 7 и до 21 дня. Это уже решает образовательное учреждение, с какого длительности открывается лагерь труда и отдыха. Определяется образовательным учреждением и вид работ, которые будут проводить дети. Это тоже указывается в уведомлении, что открывается, допустим, лагерь труда и отдыха на базе какой-то школы. Количество 21 детей, возраст с 14 лет на прополке капусты или картофеля, или пришкольной работы, или работы по муниципальному заданию. Это уже решает школа, но обязательно вид работ нам указывается. Вот такой порядок открытия. По стационарным, я думаю, что сегодня я вижу только 2 лицея стационарных лагерей. Стационарные лагеря открываются по порядку прошлых лет. Система такая же. За 2 месяца идет уведомление. Вы нас, оба лагеря, кто здесь находится, нас уведомили. Следующий этап – это вы предоставляете нам уже документы, и мы проводим санитарно-эпидемиологическую оценку на получение вам санитарно-эпидемиологических заключений. Ну вот вроде все. Вопросы? Хотел вопрос уточнить. Для лагерей с дневным пребыванием детей
Вот, санитарно-эпидемиологическое заключение каждый год новое надо получать? Санитарно-эпидемиологическое заключение действует ровно год. Если вы получили 1 мая, то до 1 мая следующего года оно автоматически, там не указывается срок, автоматически 1 мая оно теряет свою силу. И вам необходимо получить. Скажите, 2 места проведения лагеря дневным пребыванием. Это 2 заключения и считается это 2 лагеря? Ну, вам будет смело. В смысле меняется адрес пребывания, да? Нет, в одно и то же время 2 смены, разные объекты. Ну, например, Ну, например, у нас июнь, а одно на базе юности, другое на базе Выльковской средней школы. Это 2 лагеря, 2 начальника, соответственно, 2 заключения. 2 заключения. А начальник лагеря должен быть 2 или Это уже не наш вопрос. Как вы считаете? Нет. Сколько начальников? И еще, если одно юридическое лицо, допустим, одна школа, открывает лагерь с дневным пребыванием и лагерь труда и отдыха, школа пишет 2 заявления и получает 2 санитарно-эпидемиологических заключения. Мы не указываем никогда в одном санитарно-эпидемиологическом заключении 2 санитарных правила с дневным пребыванием и ЛТО. 2 заявления, 2 заявки, 2, значит, санэпидзаключения. Чтобы открыть лагерь труда и отдыха, пакет документов тот же, что и до? Да. Вы его представьте в зависимости от длительности пребывания, от режима работы вашего учреждения. Но обычно ЛТО это до обеда, значит, у вас будет двухразовое. Если лагерь с дневным пребыванием работает тоже до обеда, двухразовое питание, но сегодня уже практика складывается, открывает у нас лагеря и более длительного содержания, в зависимости от пребывания детей и определяется режим питания. Гигиеническое обучение было в те годы вроде как бесплатно, да, онлайн. В этом году эта практика такая же? Или... Но пока ВУЗ нам не дал ничего в отношении оплаты. Проводятся такие благотворительные марафоны, и пока бесплатно. Пока бесплатно? Пока бесплатно. Данные о прививках, вот эту санитарную книжку нужно носить? Все данные только в личной медицинской книжке. Но на сегодня посмотрите обязательно прививки от кори, потому что идут подчищающие сейчас мероприятия, и на это очень обращают внимание. Сотрудники, не имеющие прививок, они не могут быть допущены до работы в лагере. Просто есть такой документ, сертификат прививок. Это надо переносить. Но для нас, по санитарным правилам, в период лагеря все должно быть в личной медицинской книжке. Лагерь труда и отдыха, там педагогический состав какой должен быть? Это не наш вопрос. Мы не знаем, какой педагогический состав. Для нас другая тема. Медосмотр и гигиеническое обучение. Она один раз делается? Да, да. И еще посмотрите, вот для школы еще допускаются такие вольности, как, допустим, отказ от прививок в зависимости от концессий каких-то или каких-то отношений к прививкам. Во время работы летней оздоровительной кампании сотрудники, не имеющие прививку, даже разговоров нет. Они не допускаются до работы в лагерях. Нет прививок, пустая страница. В лагерях такие люди не работают. Даже если не работают? Надо смотреть, и принимает это отдел, медотвод от чего, от каких прививок. Но в основном медотводы тоже не основание для того, чтобы сотрудник работал. Пусть он работает в школе, но не в лагере. Можно вопрос? Например, поднимается человек на работу, которого нет. Он идет на медосмотр, ему делают, например, гепатит А какой ему могут сделать только через месяц? Он не может работать. Он не может работать в лагере. А на основании чего мы должны быть? У него не полный комплекс прививок. У нас же в санитарных правилах написано привит в соответствии национального календаря. Если по национальному календарю у него данных нет по прививкам, он не может быть работать. Если это сотрудник ваш, а не так, как мы с вами судимся и спорим, когда он приехал, допустим, из Ухты, сопровождающих детей. Это уже другой вопрос. Но если это ваш сотрудник, вы принимаете... Понятно, вот на летний период времени. Ну зачем его принимать на летний период, если у него нет прививок? Задействуйте в каких-то других работах, но не в лагере.
Еще будут вопросы? Спасибо большое. Пока мы ждем Ларису Владимировну подарок, можно объявить 6 минут перерыва. Хорошо, Когда мы продолжаем подарок, заместитель начальника отдела организации деятельности участковых полномочных полиции и подразделений по делам несовершеннолетних, начальник отделения организации деятельности подразделений по делам несовершеннолетних Министерства внутренних дел по Республике Коми. И тема об организации отдыха и оздоровления подростков, состоящих на различных профилактических учетах и периодах. Пожалуйста. Тут находятся руководители, да? Давайте я туда проходу, чтобы... Добрый день, очень рада приветствовать вас в этом зале по этой глобальной тематике. Почему? Потому что когда наступает лето, когда открываются лагеря дневного пребывания, лагеря, стационарные лагеря, и это действительно почему-то некоторых руководителей лагерей приводит в стопор. А что делать? А как быть в той или иной ситуации? Все мы прекрасно понимаем, что родители направляют детей в лагеря для того, чтобы они не только красочно провели свой летний досуг, чтобы получили яркие впечатления, яркие эмоции, но в то же время каждый родитель переживает за безопасность этого ребенка. Здесь находятся лагеря дневного пребывания или кто в большей степени? Или стационарные лагеря здесь есть? Я больше к ним буду обращаться, в принципе. Есть, да? Очень хорошо. Меня беспокоит всегда именно ситуация в стационарных лагерях, где находятся дети на круглосуточном пребывании. В чем она выражается? А выражается в том, что я так считаю, вот уже на протяжении многих лет наблюдаю, что вы, как руководители стационарных вот именно детских лагерей, в недолжной мере, наверное, так скажем, сказать, что совсем нет, это неправильно, в недолжной мере общаетесь с воспитателями и вожатыми, которые несут вахту в ваших лагерях. Почему? Потому что вожатые, это, как правило, сами понимаете, студенты учебных заведений, у которых еще, к счастью или, может быть, к сожалению, мудрости не хватает. Я к чему клоню? Я вам приведу просто пример, который случился на базе одного стационарного лагеря в прошлом году в августе месяце. В августе месяце, по-моему, вообще такое ощущение, что вожатый, что воспитатель, что директор лагеря уже в такой степени измучен и устал от данной деятельности, что намного прикрывает глаза или вообще закрывает глаза. Но я хочу обратить вот на что внимание. Прежде всего, как в театре начинается театр с вешалки, ваш лагерь начинается с контрольно-пропускного режима. Это, наверное, всем уже известно и все об этом знают. Но если в некоторых лагерях, это касается вот по контрольно-пропускному режиму лагерей дневного пребывания. В прошлом году спокойно прошли на территорию лагеря «Надежда», это гимназия искусств при главе. Причем в комиссии были члены, представители прокуратуры, республиканской комиссии, Республики Коми. И для нас было очень удивительно, зная о том, что будет комиссия придет, да, еще так себя, ну, извините, пожалуйста, халатно отнестись к встрече представителей. Для меня это был большой-большой вопрос. Конечно, всех наказали того человека, который сидел отвечающий за охрану, за контрольно-пропускной режим. Второй момент, расскажу пример, тот, что произошел в лагере в прошлом году, и мы бы об этом не узнали, если бы директор лагеря не написал заявление на охранника ЧОПа, частного охранного предприятия. Когда мы стали выяснять, в чем причина, а выясняться это вот в чем. Наш охранник частного охранного предприятия брал у детей карточки банковские, ходил в магазин, приобретал им сигареты, алкоголь. Представляете, вот до чего дошел прогресс у нас? ЧОПы, конечно, его уволили после нашего реагирования. Больше он не работает ни в одном частном охранном предприятии, и он себя внес в черный список. Но сам факт, а если бы воспитатели
не заметили, не учуяли запах алкоголя, что бы могло быть? А могла быть трагедия, речка рядом. После алкоголя что? Тепло на улице, айда на речку. И что? Да все, что можно, у кого какие бурные фантазии хватает в голове, тот может то и придумать. Поэтому еще раз обращаю ваше внимание на контрольно-пропускной режим. Это первое. Второй момент. Да, и, между прочим, девочки 4 родителей, вот родители, то есть 4 девочек, которые распивали спиртные напитки, все они оказались у нас на учете по делам несовершеннолетних. Лето провели удачно, весело и здорово. Родители отправили их для того, чтобы они расширяли свой кругозор, набирали сил, ума, а в результате постановка на учет в ПДН. И на учет наркологию, в том числе за употребление спиртных напитков. Сразу польза спиртным напиткам перешла. Многие говорят, может, с первого раза можно на учет ПДН не ставить. Хочу сразу разъяснить вам, чтобы вы объясняли и родителям, и объясняли детям, с которыми будете работать. У нас внесли изменения в наш ведомственный приказ, и теперь с первого раза за употребление алкоголя мы ставим сразу на учет по делам несовершеннолетних, на учет полицию. Если раньше была возможность при сборе сбора характеризующего материала, если ребенок характеризовался хорошо, ходил в кружки секции, каждый может ошибиться, да, всякие ситуации бывают, то теперь незамедлительно постановка на учет. И этот ребенок на полгода в поле зрения полиции, и потом уже решается вопрос о снятии его с исправлением или продолжать профилактическую работу с этим ребенком. Так, следующий момент. По самовольным уходам. Значит, в прошлом году у нас зафиксировано 5 случаев самовольных уходов. Слава богу, директора хватило ума звонить сразу на 02 и сообщать об этих самовольных уходах. Массовых самовольных уходов у нас в прошлом году не было. Это очень здорово. Поэтому у каждого директора должен быть обязательно листочек в экстренных случаях, куда, чего звонить, о чем сообщать. По самовольным уходам скажу следующее. Не дай бог будет укрытие. Вот пример буквально в феврале это произошло в этом году. Поликлиника детская республиканская больница. Мальчика уложили в больницу. Он у нас воспитанник детского дома. У него куча преступлений. Но, к сожалению, ему этот режим не понравился в больнице. Он сбежал, поликлиника наш адрес не сообщила. А в это время ночью он совершил тяжкое преступление. В результате на сегодняшний день я не согласна с ответом здравоохранения, и мы будем выходить на Минздрав о том, чтобы привлекли к ответственности все-таки главврача за такую организацию работы и информирование полиции. Ведь вся беда заключается именно в том, что нет своевременной информации на наш адрес. Вот ребенок пропал на территорию, вы своими силами поискали час, допустим, но в любом случае сообщайте сразу в полицию. Почему? Потому что ситуации могут быть разные. У нас, если кто помнит, в Удмуртском районе учительница начальных классов пошла в поход с детками, да, деток до сих пор не нашли. Уже сколько лет прошло? А если бы вовремя сообщила, может быть, подняли все силы, и детей бы обнаружили. А детки до сих пор у нас в розыске, уже лет, наверное, 8, если не больше. Поэтому лучше себя, как сказать, обезопасить, прикрыть, но сообщить. Чего бояться-то? У вас что, за это зарплата меньше становится или что, я не пойму. Сообщаем. Следующий момент, на что я обращаю внимание. Особенно это касается лагерей, которые у нас находятся в Ростове, за пределами, давайте скажем, за пределами Республики Коми. Детки, у кого пропадают личные вещи, допустим, сотовый телефон. Подходят воспитатели и говорят, у меня пропал сотовый телефон. Тишина в ответ. Ребенок приезжает в Республику Коми и говорит о том, что у меня пропал сотовый телефон, мама знает об этом, папа знает об этом, я воспитателю говорил, но ничего не сделали. Как выясняется, в полицию этот воспитатель не обращался. А личных вещей у нас пропадает очень-очень много. В прошлом году на базе Дол-Чайка был организован профильный отряд из лиц, состоящих на учете подразделений по делам несовершеннолетних. Слава богу, на период вот именно проживания этих детей, 25 человек отряд был, мы выделяли сотрудника полиции. Ох, Чайка у нас гремела, сколько сообщений было со стороны Чайки, а именно со стороны вот того человека, сотрудника полиции, который находился там. Начиная от сотовых телефонов, заканчивая личными вещами, кроссовки, рюкзаки и так далее и тому подобное. Находили, возвращали, детям применяли
как сказать, взыскания. В дальнейшем, значит, они рассматриваются на комиссии по делам несовершеннолетних и рассматривается вопрос о постановке на учет. Самая главная причина преступности среди несовершеннолетних, я так считаю, это их безнаказанность. Там пожалели, закрыли глаза, там посмотрели мимо, ну ничего, он еще маленький, совершил, но совершил, ничего дальше не будет. А эти дети вырастают и в результате выходят на улицу своей безнаказанностью, совершают уже тяжкие, особо тяжкие преступления. Поэтому, уважаемые взрослые люди, уважаемые родители, я знаю, что все равно в любом случае среди вас и бабушки, и я сама бабушка, поэтому у меня 2 внуков, и я учу, что такое хорошо и что такое плохо. И в лагере тоже надо учить детей, что такое взять и что такое украсть. Они должны понимать это. То есть, если это взять, то надо с разрешения, да? А если украсть, чтобы никто не видел, тихонечко взял и пошел. Но за каждое деяние есть ответственность, которая предусмотрена как административным кодексом, так и уголовным кодексом. И те дети, которые думают, мне нет 14 лет, ничего не будет, глубоко заблуждаются. Почему? Потому что до 14 лет у нас уже в этом году 32 человека направлены в спецшколы закрытого типа и СУЗТ закрытого типа, училище. Думая о том, что им ничего не будет. Будет, еще как будет. Ничего в этой жизни не должно быть безнаказанным. За все надо нести ответ. И этому вы должны обучать. Так, про кражи я вам сказала, про алкоголь сказала, про самовольного ухода сказала. Да, в этом году мы планируем проводить неплановые проверки, негласные такие проверки в ночное время. То есть мы, особенно в лагерях, стационарных лагерях, где детки ночуют. Действительно ли сообщают в полицию о детях, которые не находятся на территории лагеря, или нет? Следующая проблема, которая, как правило, выявляется на лагерях, это у нас курение. Правда? У нас курят везде. Курят, слава богу, что в помещениях не курят. Я хочу вам сказать, что в административном кодексе есть 2 статьи. Статья 6.23 – это вовлечение несовершеннолетних в процесс потребления табака. На граждан влечет штраф от 1000 до 2000 рублей. Эти же действия совершены родителями. К сожалению, у нас выявляются и родители, которые дают деньги на сигареты, которые покупают детям сигареты. Так вот, на родителей штраф от 2000 до 3000 рублей. Это первый момент. Второй момент. Статья 6.24 Кодекса административных правонарушений. Это нарушение установленного федеральным законом запрета курения табака на отдельных территориях, помещениях и на объектах. Также возлагается на граждан до 16 лет штраф от 500 до 1500 рублей. Ну а на детских площадках штраф от 2000 до 3000 рублей, если курят на детских площадках. Следующий момент. Как правило, рядышком любыми лагерями, наверное, дневного и стационарного пребывания находятся магазины. Вот моя бы цель, как директора лагеря, я бы пошла сразу в магазин и поставила все точки над «и», проговорив с директором этого магазина, с продавцами этого магазина и сказав о том, что, не дай бог, я узнаю, что вы продаете детям, которые проживают на территории лагеря, сигареты, алкоголь, я сразу незамедлительно буду сообщать в полицию. Почему? Потому что нормативно закреплено следующее. Статья 14.16, часть 2.1. Розничная продажа несовершеннолетним алкогольной продукции, если это действие не содержит уголовного наказуемого деяния, накладывается на гражданское лицо, то бишь на продавца, штраф от 30 тысяч до 50 тысяч рублей, на должностных лиц от 100 тысяч до 200 тысяч рублей, на юрлиц от 300 тысяч до 500 тысяч рублей. Это за продажу алкоголя. На сегодняшний день по республике возможно уже 2 уголовных дела. Вот если в течение года вот этот штраф вступит в законную силу, решение, и в течение года продавец вновь осуществит розничную продажу несовершеннолетнему, то у нас есть уже в Уголовном кодексе такая статья 151.1 «Розничная продажа несовершеннолетним алкогольной продукции». И наказывается штрафом в размере от 50 тысяч до 80 тысяч рублей или в размере заработной платы или иного дохода осужденного за период от 3 до 6 месяцев, либо исправительным работой на срок до 1 года с лишением права занимать определенные должности или заниматься определенной деятельностью на срок до 3 лет или без таковой.
На сегодняшний день в Республике Коми у нас возбуждено одно уголовное дело по данной статье в город Ухта. То есть продавцы у нас умудряются, первый раз не понимают, а на второй раз это уже статья и скамья подсудимых. Поэтому предупреждайте и говорите с ними об этом. То же самое о продаже несовершеннолетним табачной продукции или табачных изделий. Статья 14.53. Если, не дай бог, продавец продаст несовершеннолетнему табачные изделия или табачную продукцию, влечет наложение административного штрафа на граждан в размере от 3 тысяч до 5 тысяч рублей, на должностных лиц от 30 тысяч до 50 тысяч рублей, на юрлиц от 100 тысяч до 150 тысяч рублей. То есть у нас куда ни кинь, везде клин. То есть за что, за все мы несем ответственность. И меня это очень-очень радует. Следующий момент. В прошлом году нам в наш адрес, в адрес МВД Республики Коми, поступила жалоба от граждан о том, что на территории одного из лагерей, стационарных опять же, детки без разрешения выходят за территорию лагеря, ходят в магазин, приобретают алкоголь, приобретают табачные изделия. Более того, на речке купаются. Конечно, слава богу, ничего это не подтвердилось. Но руководителю данного лагеря, значит, было столь неприятно, что вот так местное население оговаривает вот этого человека. Это хорошо, что не подтвердилось. Но опять же, я рассказала случай про частную охрану предприятия. Молодой человек с девочкам приобретал алкоголь и приобретал сигареты. А там, где алкоголь, там всегда какие-то правонарушения или преступления. Тем более он молодой человек, девочка несовершеннолетняя. Подумайте сами, что могло быть дальше. Если у него ума, конечно, хватило на это. Поэтому еще раз обращаю на контрольно-пропускной режим, никаких посторонних лиц не пропускать. Даже если видите, что я подхожу, а мы ездим постоянно по лагерям, в форме, все равно в любом случае проверять документы. А может быть, я одела с рынка, купила, одела и пошла на территорию лагеря. Вот захотелось мне погулять по лагерю. Правда? Всякое может быть. Поэтому доверяй, но проверяй. Есть такая пословица. Вот, в принципе, о чем я хотела остановиться, на каких примерах и на каких ситуациях. Да, и еще одна просьба. Уважаемые директора лагерей, не позорьтесь и не звоните в Республиканскую комиссию по делам несовершеннолетних, говоря о том, что я не знал, что с этим ребенком сделать, заберите его от меня. Ну, слушайте, есть все меры для того, чтобы как-то решить этот вопрос. Если посоветоваться, это одно. А чтобы перевести этого ребенка из одного лагеря в другой лагерь, я этого не понимаю. Это значит, что вы показываете свою беспомощность. Вот и все. Если вопросы есть, пожалуйста, задавайте вопросы. Да, пожалуйста. А как фиксировать факт курения несовершеннолетних? Очень просто. Если вы как воспитатель, значит, вы пишете докладную записку на имя директора. Я вам хочу сказать, что за каждым лагерем стационарным, и в том числе и лагерей, как называется, господи, лагеря дневного пребывания, да, на базе образовательных организаций, закреплены сотрудники полиции, либо инспектор по делам несовершеннолетних, либо участковый уполномоченный полиции. Значит, вы пишете докладную записку на директора лагеря, а вот директор лагеря должен эту докладную записку донести до сотрудников внутренних дел. А если родители сказал ребенок, родитель что должен делать? А что родители сделают? В смысле, у вас свои... Ребенок был в лагере, и он сказал, что у них вожатая курила. Вожатая? Молчать и никому не говорите, тогда я не скажу, что вы курите. Ну тогда скажите своим вожатым, чтобы они не курили при детях. То есть родитель просто должен вожатому сказать? Да не родитель должен... Подождите, я не поняла вопроса. Ребенок курит? Я спросила с позиции родителя. Так. Я не в лагере работаю, я родитель. Так. Вот мне мой ребенок сообщает о том, что в лагере курит вожатый. На отведенной территории или не на отведенной? На территории лагеря. Ну то же самое. Пожалуйста, пишите заявление, и мы примем к этому вожатому меры. Нет, сразу полицию. Зачем? Со слов ребенка я о том-то, том-то узнала. Прошу принять меры к данному вожатому. Сразу в органы внутренних дел. Тут уж не обязательно директор лагеря. Но если вы не хотите, знаете, всяко бывают ситуации, да, когда родители такие активные и держат активную позицию,
Потом директора начинают потихонечку этого ребенка прищемлять. Поэтому вы тогда решите с директором лагеря и предупредите, скажите, что если ситуация не изменится, я буду обращаться в органы внутренних дел. Можно и так решить вопрос. Надо быть дипломатом в каждом решении каждого вопроса, я так считаю. Еще какие вопросы? Если нет вопросов, Лариса Владимировна, большое спасибо за выступление. Я надеюсь, что наше лето, я всегда переживаю летний период, эти каникулы почему-то для меня кажутся самым напряженным периодом. Почему? Потому что, сами понимаете, что очень много зависит от человеческих факторов, от этих вожатых, от этих воспитателей, да. И для меня лето, как погода, честно вам скажу, очень переживаю. Для вас тоже. Поэтому давайте общими усилиями сделаем лето безопасным. Интересным, само собой, у вас программа очень интересная. Самое главное, безопасно. Правда? Угу. Все. Да, если что, запишите мой рабочий телефон. 28 23 53. 28 23 53. Бадаева Лариса Владимировна. Если будут вопросы, звоните, не стесняйтесь. Всегда готова помочь или ответить. И направить. 28 23 53. Угу. Спасибо. Закажу один, да. Так, как вы, а вы откуда? Удовский район, как вы узнаете? Звоните в отдел Педлана Шнаревки. Через комиссию Педлана Шнаревки. За школу. У вас на школьной площадке? Ну, значит, за вашей школы закреплен инспектор. Их полномочия привлекать для проведения профилактических бесед, для каких-то мероприятий. Они не должны отказывать? Нет, конечно. Если откажется, говорите мне. Мы накладываем. Все, спасибо большое, удачи вам всем в летний период. До свидания. Я приглашаю Светлану Андреевну Уланову, доктора биологических наук, директора Центра образования и здоровья. Она нам расскажет об особенностях работы с детьми с ограниченными возможностями здоровья. Проходите. Коллеги, можно вас попросить поближе? Я никого не буду кусать, просто у меня нет чего голоса. Сидите поближе. Быстрее, но мне вас видите, я не буду ни за что не ругать, ничего. Можете ничего не записывать, вы же все взрослые люди, но мне бы хотелось вас хотя бы видеть. Пожалуйста, подсядьте поближе. Возможно, как в программе позначено, что мы с вами работаем час, если вы почувствуете, что вам эта информация не нужна, я не зверь, я вас отпущу раньше. Ну, я, наверное, мне нужен микрофон, если я вам сюда могу сейчас начать. Так что даже если что-то там типа представку, раз. У нас раз работает, или 8. Да. Раз. Проще говорить нормальным языком, потому что тут все не сильно увеличивать громкость. Значит, коллеги, подсаживайтесь поближе. У нас такой последний вопрос нехороший, тяжеленький, потому что мы поставили детей с ограниченными возможностями здоровья. Вы знаете, что сейчас стоит задача о том, чтобы в летнюю кампанию в эту категорию детей включать в принудительном порядке. Нравится нам, не нравится. Подходят эти детки под специфику нашего лагеря, нет, все равно они у нас с вами будут. Поэтому я вам сейчас раскрою несколько вопросов, чтобы вы понимали, о какой категории мы с вами говорим. Потом я подготовила специальные памятки по разным категориям детей, которые имеют статус ОВЗ. Именно те, которые выделены. Я их оставлю специалистам института. Ну, хотите, оставить электронный адреса, сброшу вам, чтобы вы могли своим, скажем, педагогам распечатать, или чтобы у вас в каком-то там количестве они были, потому что неизвестно, какой ребенок вам попадет. Я надеюсь, что их не будет массово, много. И все может быть. Потому что уже с прошлого года у нас были даже отдельные смены по детям с ОВЗ, и были уже 2 смены для очень тяжелых детей, которые находились в лагере вместе с родителями. То есть они даже не могут ни с тьютором, ни с ассистентом, они могут только с родителями. Дети со множественными структурой дефектов. Поэтому не факт, что вам уже как не повезет. Все может случиться. Итак, вот. Вот нам выделено. Это что такое? Это у меня на флешке вот это, да? Да. Что вы говорите?
А дальше она двигается, не да? Меняют пики. Вот у меня здесь должна быть презентация. Сюда ее сделала, что-то я вот убей не вижу, что была какая-то презентация. Это все уже, да? Объявить, наверное. Кто грамотный в этом плане? Помогите мне, пожалуйста. Знаете, говорят, среди всех категорий людей 10% есть все равно неприспособленных. Вы думаете, что я к этим 10% отношусь? Нет, здесь должна быть презентация. И ее нет. А что за флешечка, кто дала такая металлическая? Да. Ну, ясно, значит, будем понятия без флешечки. Значит, я вопрос, что вынесла все основные понятия для того, чтобы мы с вами четко понимали. Дети с ОБЗ – это не все больные дети. Есть детки с проблемами в здоровье. Если они к вам приходят с нарушением зрения, там, я не знаю, гастрит у кого-то, еще что-то, это просто детки со слабым здоровьем, они у нас будут на общих основаниях. Если у ребенка нет статуса, прописанного в документе, заключения, там написано, что этому ребенку подкреплен статус ребенок с ОБЗ, если он просто больной, и даже если он инвалид, мы никаких особых условий не создаем. Действуем по ситуации. То есть, как с любым ребенком, по большому счету все дети разные, согласитесь, каждому ребенку нужен особый подход. Кто-то темноты боится, кто-то там, я не знаю, плавать не умеет, кто-то на шум раздражается. Двух одинаковых детей нет. Поэтому, если у ребенка нет заключения, психолог имеет педагогической комиссии копии этого заключения, где написано, что он ребенок с ОБЗ, это обыкновенный ребенок. Мы его обыкновенно размещаем в отряд, и все отношения, вся работа с ним выстраивается как с обыкновенным и с любым ребенком. Мы никаких усилий не прилагаем. Ну, если ребенок инвалид, мы еще смотрим, так сказать, на с человеческой точки зрения. У нас есть инвалиды, которые не имеют статуса ребенок с ОБЗ. То есть он инвалид, у него есть ограничения по жизнедеятельности, но мы условия создавать не обязаны. По закону об образовании запомните, пожалуйста, что мы такие условия создаем только при наличии статуса. Во всех остальных случаях мы с вами никому ничего не должны. В каких случаях дается статус ребенок с ОБЗ? Если ребенок просто больной, и даже может быть тяжело больной, ему даже этот статус могут не дать. Есть на сегодняшний день 7 категорий детей, которые имеют право на получение этого статуса. Первое. Давайте напишем дети с ОБЗ. С кем нам может повести? Итак, дети с ОБЗ. Первое. Дети ЗПР. С задержкой психического развития. Дети ЗПР. Но у него, опять-таки, заключение копия, там написано, что он ребенок с задержкой психического развития. Эта задержка, она может быть 4 разных природ, это может быть, так сказать, соматическая задержка, это может быть связано с семьей, да, как мы говорим, педагогически запущенный ребенок. Это может быть индивидуальная ситуация по развитию ребенка, когда он просто взрослеет не так, как все остальные детки, и потом наверстает. Но на данный момент, когда вы его берете, если у него есть задержка психического развития, вы понимаете, что этот ребенок требует к себе отношений как инфантильному, которому надо несколько раз все повторить, которому нужно за ручку водить, которому нужно пример для того, чтобы он понял. Специфика детей с ЗП – это невыраженное отставание в развитии, невыраженное отставание в социальной ориентации, не резко выраженное, но присутствует. То есть этот ребенок не предвидит последствий своих поступков. Этот ребенок не может критически оценивать ни себя, ни товарища, он ведомый, как правило, его можно любое плохое дело подбить. Это дети с таким диагнозом. Я задержку психического развития вам сделала памятку. Здесь, в этой памятке, я специально сделала для вас, ну, как бы для ваших воспитателей, не для вас. Какие, ну, как бы отличительные черты личностного этого ребенка, что он быстро истощаем, быстро утомляется, что у него низкая работоспособность этого ребенка, безусловно, отставание в мышлении, логическое мышление, у него не очень представлено, да? У него могут быть дефекты речи, звукопроизношения. У него очень бедный словарный запас, он говорит крупными фразами, и выступать на сцене ему очень сложно такому ребенку. У него может быть своеобразное поведение. Вот эти детки с задержкой психического развития – это самая многочисленная категория, которая попадает в лагеря. Когда к нам приходят детки из коррекционных детских домов или из коррекционных школ, не все дети, которые там учатся, имеют статус ребенка с ОБЗ. Многие имеют. Вот к этим деткам такое особое отношение. Значит, памяточку я, наверное, оставлю в институте,
Но, в принципе, если хотите, если вы мне оставите электронный адрес, я вам просто все памятки, какие есть, отправлю, и мало ли оно пригодится. Ну, дай бог, чтобы не пригодилось. Ну. Так, это первая категория детки с задержкой психического развития. Ну, в идеале, конечно, если вы уже знаете, что у вас такой ребенок будет в отряде, от родителей взять такой, ну, не документ, а я вот своего ребенка, когда отправляла в лагерь, я нормально было, без задержки. Но я все написала: уважаемый воспитатель, обратите, пожалуйста, внимание на особенности моего ребенка. Двоеточие пошло. Боится темноты, там, боится громких звуков, не умеет плавать, не ест морковь вареную, там, да, ну и так далее. Вот по этим детям лучше бы, чтобы какая-то специфика была уже отражена в наблюдениях родителей, это дошло до воспитателя, чтобы не вызывать стресса, чтобы не вызывать ситуации, когда с ребенком будет сложно потом находить общий язык. Вот это та категория детей. Вторая категория детей – это детки с расстройством аутистического спектра. Они тоже попадают под категорию РАС, под категорию ОВЗ. Они называются дети с РАС. Вот этот аутизм – это очень многополярное понятие, много заболеваний есть, которые дают по себе рядом с основным заболеванием картиночку аутизма. И поэтому вся куча детских заболеваний относится к расстройствам аутистического спектра. Это там и синдром Крамера, и синдром Аспергера, может быть, и легкая выраженность аутизма. Я очень надеюсь, что вам эти детки не попадут, потому что эти детки требуют сопровождения тьютера. То есть дети, у которых заключение есть, что это ребенок с ОВЗ, у него расстройство аутистического спектра, вы имеете право настаивать, чтобы администрация лагеря выделяла для этого ребенка особую педагогическую единицу, а сегодня у нас по должностным инструкторам тьютера это человек с высшим образованием должен быть, который вот этого ребенка, ну, грубо говоря, какая-то. Потому что вы, наблюдая отряд и наблюдая его, уделить ему достаточно внимания просто не сможете. Он требует постоянного внимания, постоянного сопровождения. Я очень надеюсь, что у вас таких детей не будет, потому что у нас на сегодняшний день в республике таких детей 109 человек, из них с сохранным интеллектом 5. Просто о которых можно говорить, что невзирая на расстройство аутистического спектра, эти дети по какому-то направлению могут очень хорошо продвинуться, могут проявить личную какую-то индивидуальную особенность, да, как человек дождя. Вот у нас 5 таких человек, остальные дети наряду с аутизмом имеют еще интеллектуальные нарушения. А вот это пересечение аутизма и сексуальных нарушений дает очень сложную комбинацию ребенка, и при определенном уровне аутизма, при определенном уровне умственных нарушений, они не контактные, не говорящие, совершенно не социализирующиеся. То есть они не воспринимают ни речь обращенную, ни контакты с детьми, и им даже противопоказано нахождение в коллективе. Поэтому я думаю, что у вас такие дети вряд ли будут. Могут быть детки с такими, знаете, с чертами аутизма, но они не будут относиться к разряду детей с ОВЗ. Дети с чертами аутизма есть. Это детки, которые норовят находиться одни, не вливаются в детский коллектив, сами развлекаются, постоянно пытаются уединяться, которые не любят разговаривать, которых не вытащишь на сцену, которые интроверты, выраженные интроверты, ну, как обычные дети. Итак, по раз я тоже отдам памяточку, но надеюсь, что у вас таких деток не будет. Кроме того, детки с расстройством аутистического спектра в качестве дополнительной характеристики имеют обоснованную агрессивность. Когда они сталкиваются с чем-то непонятным, с тем, что они не могут преодолеть, не могут непредсказуемо агрессировать, это может и на детях сказываться, и на вас. У нас есть такие случаи, когда там дети бьют преподавателей. Что в такой ситуации делать? Да? Вот для этого нужен тьютер. Если у ребенка зафиксирована эта особенность, не берите грех на душу, надо наблюдаться тьютерство. Если, конечно, мама решит такой ребенка в лагере отправить. Но пока у нас таких случаев не было. У нас аутисты были только вместе с родителями в специализированной семье. Ну, все течет, все изменяется, мало ли вам такой ребенок тоже вдруг попадется. Детки с нарушениями зрения. Третья категория детей, которые могут претендовать на статус ребенок с ОВЗ. Сюда относятся две группы детей. Дети слепые, надеюсь, у вас их не будет, и дети поздно ослепшие или слабовидящие. Но слабовидящие у вас могут оказаться. Это обычные детки, которые могут быть с охранным интеллектом, не с охранным интеллектом, у которых нарушен зрительный анализатор. Вот они вполне могут у вас оказаться в отряде. Здесь перечислены особенности этих детей и как с ними работать, сколько минут они выдерживают нагрузку, какие специальные условия им нужно создать. По этим детям необходимо будет создавать специальные условия. Если он ходит в кружок, у него должно быть специально освещенное рабочее место.
Сами мамочки. Если у нас для нас с вами количество люксов для работы в курсе 300, если вы помните по сантиметру, то эти где-то от 300 до 500. Крупный шрифт, крупные рисунки, крупные трафареты должны быть. То есть эти детки уже требуют особого к себе отношения. По закону об образовании особые условия, это те условия, которые помогают ребенку с особыми образовательными потребностями осваивать общеобразовательную программу. А программа летнего отдыха, развивающая тоже общеобразовательные программы. И кружковая деятельность, и система дополнительного образования. Это все сюда. Поэтому мы с вами как в школе этому ребенку создаем особые условия. Точно так же мы ему создаем особые условия. И если вам повезет, он будет у вас онлайн. Значит, это должна быть кроватка, его где-то месте хорошо освещенном. Это все инструкции, которые вы размещаете в отрядном уголочке, если вы, может, даже не один такой ребенок будет. Для него не должны печататься более крупным шрифтом, иначе он не увидит. Это значит, в зависимости от того, какое у него зрение, где-то его за руку водить на кружковые занятия, если он, предположим, плохо видит в темноте, как правило, плохо видит в темноте, закреплять их за вожатыми, да, чтобы не было никаких травм. Определиться с ним в кружковой работе. То есть этим детям показывать спорт, показывать все, что не связано с мелкой моторикой, все, что не связано с напряжением для длительного анализации. Это не желательно. Поэтому вы мне помогите найти те кружки, которые будут соответствовать его возможностям. Театральное, танцевальное, что-то такое. И вот этот ребенок требует особого уже наблюдения. И по этому ребенку, если он будет слабовидящий, не дай бог слепой, тоже положен дополнительный помощник. У нас по 3 категориям детей ОГЗ в школе они учатся. Или в лагере, или они на площадке. Положены помощники. Это дети с РАС, аутисты. Это дети с серьезными нарушениями зрения, слепые или слабовидящие с серьезными диоптриями. И дети глухие, поздравляющие, плохо слышащие. Вот это 3 категории, которые позволяют нам с вами говорить о дополнительном каком-то преподавательском составе, если в отряде есть такой ребенок. А если в лагере такие детки будут собраны в один отряд, то это будет эффективнее, потому что именно за этим отрядом можно будет закрепить дополнительного вожатого, чтобы он с этими детками работал и контролировал. Сегодня по закону об образовании как в школе, так и в лагере, вы как организаторы, я так понимаю, что здесь организаторы же, да, будут говорить, да? Вы можете этих детей по одному распихать по отряду, а можете сделать один отряд инклюзивный, где будут детки и нейротипичные, то есть нормальные, и детки, которым нужны особые условия. Назвать как-нибудь пафосно этот отряд там «Наша звезда» или «Наша надежда», или там, я не знаю, «Доброе сердце лагеря». Как-то так назвать его, потому что все-таки к этому отряду нужно будет особое отношение. Там должно быть меньше детей, там должны быть дополнительные специалисты, если у вас вот такие вот детки будут, ну и ваше особое внимание, чтобы смена прошла с этими детьми без эксцессов. Так, я оставляю их тоже. Да, вот тут еще дополнительно в инструкции написано, что по этим детям нужно будет дополнительные ориентировки по лагерю проводить, чтобы они знали, где у них, их водить за руку, показывать неоднократно дорогу до столовой, дорогу до спортивного комплекса, дорогу до площадки построения, несколько раз его сводить, потому что все остальные дети побежали, они увидят, они знают, это не знают, он идет как с белой палочкой. Внутри корпуса, где он живет, ему неоднократно надо показать, где умывальник, где игровая комната, если такое есть, где выход, где оставляем обувь, когда одеваем. То есть, понимаете, по нему нужна дополнительная работа, он этого всего на глаз не увидит. Так, детки с нарушениями речи. Это тоже категория детей с ОБЗ. Вот нарушение речи очень интересная категория. Как правило, нарушение речи тянут за собой другие патологии тоже. Как правило, ну чаще всего это ЗПР. Просто здесь оно уже ребенок проходит, ребенок с нарушением речи, он плохо говорит, он заикается, он, предположим, не очень плохо развит речевой аппарат. Причинами нарушения речи могут быть как органические вещи, то есть как устройство речевого аппарата, да? Там будет расщелины, ногу, что-то такое, так и неврологические нарушения речевых центров мозга. И если это касается второго случая нарушения речевых центров, то он параллельно с тем, что он будет плохо говорить, плохо вас слышать, плохо выражать свои мысли, но будут еще какие-то задержки. Обязательно. То есть вы сразу имеете в виду, что быстрее всего еще и ЗПР, то есть многократно повторять надо.
С ним надо дольше не надо времени уделять. От него можно требовать только короткие ответы, чтобы он не отвечал распространенно, для него это стресс. Если можно, чтобы он ответил там рисунком или жестом, пускай отвечает рисунком или жестом. Привлекать к реальной жизни этого ребенка надо так, чтобы его проблема не была очевидной для детей. Ну, то есть все нормально. Он не поет, стихов не рассказывает, он в спорте участвует, он танцует, он где-то в живых картинах каких-то. То есть на речевые поприща его не выставляем этого ребенка, не, так сказать, не обостряя его стресс внутренний, который так у него присутствует. Известно, что речевые патологии могут усложняться в зависимости от условий, в которых находится ребенок. Он может сильнее начать заикаться. Вот я тоже надеюсь, что вам много таких детей не попадет, потому что мамы все-таки у нас с головами, и они должны понимать, можно ли такого ребенка с неврологической проблемой совать в детский коллектив. Ему ни тьютер никто не положен, он должен выплывать сам. Его помощник это только воспитатель и вожатый, который, вот, зная его проблему, будет к нему определенные методы приема менять. Если для всех детей он фронтально работает, то с этим ребеночком больше индивидуально. То есть он должен быть помощник воспитателя. Я бы ребеночка такого, кстати, не сдала бы, ладно, ни за что. Ну, у нас бывает по-разному. Мы еще дети из коррекционных школ, и иногда приходят тоже с этой же патологией. То есть у них идет сложная структура детей, тоже ПРШ, и плюс он еще с речевыми проблемами. Самое главное, чтобы ваши воспитатели прочитали, как с этим ребенком работать, какие способы действий им можно предлагать, что им нельзя предлагать этим детям. Ну, здесь как выстраивать диалог с этим ребенком воспитателю, как бы основные самые хотя бы позиции. Мы не сможем с ним все 2 часа в институт всех воспитателей отправить, чтобы они пришли подготовку. Но какие-то элементарные советы, чтобы были, как с этим ребенком работать. И здесь мы обозначили те причины, которые могут стать основными для этого ребенка с речевой проблемой, чтобы воспитатель четко понимал, если это заикание нейротипического плана, скажем, ребенок социально запущенный, предположим, на него кричали в семье, с ним грубо обращались дома, и у него заикание на этой неврологической почве, это одно. А если у ребенка непроизносимость связана с другими вопросами, с речевыми центрами, это совершенно другое, и по-другому надо выстраивать работу. Нежное, внимательное, аккуратное взаимоотношение с ребенком, заикающимся с нейротипиком, и совершенно другое, как с обычным ребенком, просто с учетом его речевой патологии, если он интеллектуально недостаточно, либо он задержанный. То есть мы как бы не обращаем внимания на его речевую патологию, просто привлекаем его на наиболее успешных видов деятельности. Но он спокойно переносит свою речевую патологию. Ну, всего органических причин. Это речевики. Так, пара следует дала. Опорники. Значит, следующая категория, которая имеет право на статус ребенок с ОВЗ, это дети с нарушением опорно-двигательного аппарата. Это не обязательно колясочники. Это дети, у которых может быть сильно развита плоскостопие, у них могут быть разные параллели, то есть нарушение мышечно-скелетных структур. Да? Эти детки могут попасть в лагерь. Они сами передвигаются, просто по внешнему виду, что у них есть такого рода проблемы. Хочу вам сразу подсказать. По опорникам есть такой секрет. Его знают медики, но учителя редко рассказывают. Если ситуация парезов и нарушений выражена в нижней части, значит, быстрее всего у ребенка сохранен интеллект в 90 случаев. И если парезы и проблемы переходят выше на ручки, на легкую моторику, то опять-таки в 90% случаев там будут проблемы с интеллектом. Потому что в мозгу эти центры располагаются ручки, да, очень близко. И когда ребенка компенсируют по этой проблеме, с ним обязательно в комплекте всех занятий идет речевая, идет на развитие мелкой моторики, потому что руки продвигают мозг. И они способствуют компенсации, в том числе и ДЦПшных проявлений. Поэтому даже при взгляде на ребенка вы сразу можете понимать, какие проблемы у этого ребеночка есть. Что в отношении у нас этих детей? К вам, как правило, если поступят эти дети, это поступят дети с охранным интеллектом, либо с легкостью. Такие, которые могут находиться в детском коллективе, других вам не отправят. Значит, наша задача обеспечить доступность среды этому ребенку. И здесь это есть. И поэтому, если будете брать памятки, напишите. Удобность его индивидуального места, где он занимается, потому что некоторые деток нарушения серьезных позвоночника, они могут сидеть на
не только корпусу, но доступность опять-таки всех объектов лагеря. И сейчас ситуация такая, что даже если в лагере, положим, не созданы условия доступности, да, а ребенок такой пришел, сказать, что мы можем ребенка взять в лагерь, у нас там ступеньки кругом, а он вас не принимает. По большому счету, по закону мы эти условия должны создать. Я не знаю, как. Но это называется инклюзия. Что ребенок приходит, все должны обеспечить ему создание особых условий. Если у него есть такой статус, то значит это обязанность руководителя того лагеря, в который ребенок пожелал приехать. Здесь рекомендации педагогического характера о том, что не надо ребенка окружать чрезмерной опекой, как с ним контактировать. Опять-таки нужно сказать, вам как руководителю не нужно, вы же с этими детьми работать не будете. Но если у вас такие детки будут, опять-таки, да, вы своим воспитателям дадите. Я оставлю свой телефон, если там какие-то будут у вас очень сложные детки, то можно будет с нашим центром связаться с тем, чтобы вам отправить специалиста, который вас на месте проконсультирует уже после сложившейся ситуации. Мало ли, какая необходимость будет. Ну, и все, что касается педагогов, здесь еще очень небольшой понятийный аппарат. То есть, что такое параллель, что такое статистическая гипергия и так далее. У нас здесь есть люди, которые знают хорошо эту ситуацию в силу своей образованности, но обыкновенный педагог этого не знает. Поэтому ваши воспитатели вряд ли будут платить мне просто. Давайте им хотя бы инструкцию. А если повезет, что у вас будет специалист, у которого есть опыт работы с такими детками, с такими взрослыми, он может профессионально проконсультировать. Так, ну что, у нас остается нарушение слуха. Я не знаю, кому-то 4-й интернат у нас выезжал уже на Серого? Не выезжал? У нас с вами есть в республике интернат, который занимается образованием и воспитанием детей с нарушением слуха и глухими или с глухотой. Эти детки тоже имеют право на статус ребенка с ограниченными возможностями здоровья. Вот это та третья категория, по которой мы положим сюда, и та третья категория, по которой не третья, а седьмая, по которой мы с вами обязаны создавать необходимые условия. Давайте пофантазируем, какие мы необходимые условия ребенку с серьезными нарушениями слуха должны будем создать в лагере. Не, он плохо слышащий, вам глухого не отправит. Сурдопереводчик нужен для глухого ребенка. Но если вот такое случится, и кто-то отправит глухого ребенка, ему положит тьютер со знаниями сурдологии, он будет с ним вместе, он будет это переводить. Но эти дети еще очень хорошо читают по губам. Поэтому он будет стоять там от вас в 20 метрах, что бы вы ни говорили, он знает, о чем вы говорите. Они все будут анализируют очень хорошо. Если еще с охранным интеллектом, это вообще будет бомба ребенка. Что мы можем вот по плохо слышащим создать? Какие условия? Значит, у нас среди плохо слышащих детей, они в основном носят сейчас слуховой аппарат. Мы контролируем, чтобы аппарат носился. Потому что многим детям, которым этот аппарат не с рождения показан, а там более взрослого возраста, они его снимают, и они в дискомфорте. Представьте, что вы родились без слуха, вы не различаете разные частоты, и вдруг вам ухо включают спокойную, которая начинает вас изнутри головы раздражать громкими звуками. Они ведь, когда подключаются к звуку, слышат не только то, что мы с вами слышим, мы слышим, вот вы меня сейчас слышите, то, что там шумит лампа, ну, она где-то краем проходит, это шум, но вы его особенно не фиксируете. То, что ездит машина, тоже вас оно не раздражает, это фоновый шум. А у них это не фоновый шум. Они его воспринимают так же активно и ярко, как речь, скажем. Они не разбирают их по частотности. И вот этот вот шум, вот эта какофония у них в голове, ночью от этого все это не болит голова. И поэтому детки, которые пока еще ответственность, особенно в классе компьютера, как не носят, особенно маленькие, чтобы носил. Проследить, чтобы он этот аппарат носил. Там, где это необходимо, вот в идеале, в местах, где ребенок находится в корпусе, или где он будет заниматься в кружке, у него должна быть световая, как это называется, световая сигнальная лампочка, когда он хочет привлечь к себе внимание. Они не все говорящие, а если они говорят, они многие из них говорят: я говорю, что вы меня сейчас послушали. Он никогда до вас не докричится, что вот он хочет, чтобы вы к нему подошли и послушали.
Он нажал на лампочку, лампочка загорелась, и подавать вид, что к этому ребенку надо подойти. И он с ним громко поговорит индивидуально. То есть он должен иметь возможность подать сигнал о том, если у вас тьютер не о том, что как бы, вы ему нужны. Как в корпусе, так и на месте, где он будет заниматься кружковой работой. То, что вы должны с ним разговаривать, четко проговаривая и артикулируя, это уже обязательно. Детки в отряде тоже могут взять это на вооружение, потому что он будет тогда видеть и общаться будет ему более комфортно, если он будет видеть, как вы с ним разговариваете, хорошо артикулируя и произнося хорошо слова. Ну, что еще? Как правило, дети с нарушением слуха отличаются очень хорошим интеллектом. Процент детей с нарушением интеллекта среди детей с нарушением слуха меньше, чем среди нейротипичных детей. У них даже образовательная программа строится немножечко иначе. У них идет компенсация одного рецептора за счет другого. Они уже все в 6 лет считают. Они в 6 лет уже все, ну, в основном, если они по обычной программе считают до 100, у них хорошо развито логическое мышление. Это вообще очень интересная вещь. И имея такого ребенка в отряде, можно и нужно делать ставку на его достоинствах. На то, что он в каких-то моментах, конечно, с нашими детьми проигрывает, но в каких-то он очень будет хорошо заниматься. Эти детки практически все владеют своими видами искусства, и надо тоже их привлекать. Это так называемое, например, жестовое искусство. Знакомы? Если такой ребенок придет, вы с мамой поговорите, потому что эти дети прекрасно поют, это такая особый вид искусства, который вот от отряда даже может быть востребован и в лагере может получить признание. Наши дети в Республике Коми по жестовому пению неоднократно занимают первые места на всероссийских конкурсах. И все детки с нарушением слуха владеют таким видом искусства. Они такие толковые ручники, у них очень хорошо развита мелкая моторика, в отличие от глухих. Вот они прекрасно вышивают, они прекрасно рисуют. Вот этот момент тоже надо привлекать и использовать в своей работе в лагере, потому что детям это интересно, у них это хорошо получается. И здесь в инструкции, ну, про то, как говорить, как артикулировать, как давать объяснения, что нужно принимать альтернативные материалы для работы с ними, если мы с другими детками все строим на речи вербально. С этими детками не все на речи, так же, как и в глухими, так и со слепыми. Таблички используем, наглядность привлекаем максимально, жесты свои совершенствуем. То есть вот эти моменты все учитываем. Так, это тоже вам оставляю. Я не знаю, как так мне получилось, что я взяла презентацию, потому что очень спешила, вроде как перекинула, они сохранили презентацию, разъясняющую, что такое дети с ОВЗ, как им создавать условия, я могу тоже сбросить. Там еще в презентации есть проблемы, которые возникают при работе с такими детьми, и варианты, что с этими проблемами делать, вам как руководителям лагеря. Ну, не знаю, насколько они, конечно, полезны, потому что двух одинаковых детей нет, и один совет для всех детей дать невозможно. Но все-таки хоть какой-то опорный материал для вас, если у вас такие детки будут, он тоже есть. То есть можно будет собрать, и вы там все равно преподаватели собираете, и по презентации с ними поработать, если такие детки в лагере будут. Я вам очень советую найти возможность, если такие дети будут, все-таки собирать их в один отряд. Понятно, что это будет отряд не из всех детей с ОВЗ. Там будет, это будет инклюзивный отряд, там будут какие-то группы, вы не берете. Сегодня закон об образовании дает нам право обучать, а значит и воспитывать детей, в законе про лагеря ничего не говорится. В общих классах можно одного ребенка посадить, да, мы проводим аналогию, вот одного ребенка в отряд. По несколько человек в один класс, и на параллели организовывать классы специально для детей с такой патологией, чтобы они в межурочных занятиях общались друг с другом с обычными детьми, а все-таки поскольку им нужны особые условия, и проще эти особые условия создать где-то локально, а не по всему лагерю делать пандус. Может быть, этот момент стоит учить. Или там у вас много ЗПРшников, то же самое, да? Скажем, к вам там какой-то интернат, или тебе какой-то детей отправили, они даже, может, не статус не имеют, но они задержаны или с легким интеллектуальным недостаточным. Тоже лучше в один отряд. Я как специалист не рекомендую вам смешивать детей с нарушениями и с детьми с охранными. Сегодня закон об образовании трактует это тоже как инклюзию. Потому что он говорит о равных условиях обучения совместно детей с психическими, физическими, эмоциональными и интеллектуальными нарушениями. То есть совместное обучение всех категорий детей
и воспитание. Я как биолог хочу вам это говорить. Это разные подходы, это разные реакции, это разная обратная связь, это разный формат общения, это разная польза для детей. Если для детей с нарушением интеллекта польза от общения с обычными детьми тоже не может быть мало, они могут оказаться ведомыми, они могут оказаться неуспешными на фоне этих детей, они могут постоянно сталкиваться с неразрешимыми трудностями, задачи ставят, он не может, это не может. Зачем создавать им ситуацию неуспеха? Надо просто уровень претензий для этого отряда сразу снизить и предлагать им то, что они могут выполнить на самом деле. Ну, это частного порядка рекомендаций. В каждом конкретном случае вы будете смотреть, как вам удобно, как вы это сделаете, потому что тут еще учитывать мнение родителей. Сегодня родитель скажет, хочу, чтобы сидел в общем отряде. И вот у нас 2 года назад, не скажу в каком лагере, были серьезные проблемы, когда руководитель лагеря пошел на поводу у родителей и детей с нарушением интеллекта поместили кусочками в общие отряды. Детей обычно стали забирать. Я бы тоже выбрала. Поэтому вот. И это не потому, что я плохо к деткам отношусь, это потому, что надо по-человечески относиться ко всем. Если мы соблюдаем права, мы должны соблюдать права всех. И этого ребенка, и этого ребенка. Если с этим нам надо играть, и прекрасно ему сказать, что надо заправлять кровать, и показать, как заправлять кровать, второму это совершенно неинтересно. Со вторым, может быть, в компьютерный класс надо идти заниматься, или там какие-то проекты, или согласитесь. Поэтому это будет зависеть только от вашей позиции руководителя. Как вы этих детей в своем лагере будете размещать, опекать и сопровождать. У нас есть кто-нибудь, прости господи, из «Чайки»? Нет? Так, «Чайка» еще надо, еще какой у нас лагерь есть? А из «Мечты» кто-нибудь есть? Потому что в «Чайке» и в «Мечте» планируются такие смены. И они планируются там как бы с родителями. Это будет тяжелое дело. Если бы тут кто-то был, так сказать, жертвой были, но если мы потом как-то поработали, может быть, на помощи детям. Вопросы, коллеги? Скажите, пожалуйста, тьютер, он должен быть определенного образования? Да, есть требования к тьютеру, так же, как учителю математики. И сегодня у нас в законе об образовании 2 помощника прописаны для детей с ОВЗ. Это тьютер и помощник скобочка ассистент. Это 2 разных человека. Помощником ассистента может быть любой человек, даже без образования. Даже вплоть до того, что кто-то из родителей может быть принят на, так сказать, на помощь ребенку, и его функции помогать в социализации ребенка, открыть портфель, довести. То есть для ДЦПшников, как правило, такие помощники-ассистенты. А тьютер – это педагог, имеющий высшее образование, от которого требуется для аутистов особое знание, для детей с нарушением зрения и слуха, типа педагог, педагог, ну вот эти вот навыки требуются. Это только педагог. Не знаю, у нас даже с опеками пока еще опыта работы тьютера по школам даже нет. Только еще все мы приближаемся к этому моменту. У нас в 40-й школе уже есть рекомендации по тьютерству, у них пока нет специалистов. А по помощникам есть. Как правило, родители выступают, учителя, воспитатели выполненного дня, которые подрабатывают в какой-то смене. Такие есть. Еще вопрос? Мне кажется, да? Мне кажется, все понятно. В принципе, у вас таких детей много быть не может. Но самое главное, вы должны запомнить, что больной ребенок, ребенок-инвалид и ребенок с ОВЗ, по которому вы должны создавать условия, это 3 большие разницы, как говорят профессии. У ребенка с ОВЗ должна быть копия заключения психолога и медико-педагогической комиссии, где написано, что ему эти условия создавать не обязаны. Если у ребенка этого нет, мы, потому что кроме этих условий там будет прописана его специфика, некоторые мамы не хотят, чтобы это было. Они условия хотят, а, так сказать, особую программу ребенку не хотят. Ну, разные мотивы. Если этого заключения копии нет, это не ребенок с ОВЗ. Мы неоднократно сталкиваемся со случаями, когда детьми ОВЗ считают просто часто болеющих детей, детей с гастритами, детей там, я не знаю, с серьезным нарушением зрения, без статуса, детей, у которых сахарный диабет. Как это дико не звучит, это не дети с ОВЗ. То есть сахарный диабет получает статус ребенка с ОВЗ при определенной стадии диабета. Даже не все дети с онкологическими заболеваниями имеют право на это. Сердечники не все. Вы ему должны объяснить, что ваш ребенок
Кроме того, я вот не знаю, как там по лагерям, в законе об образовании 79 статье написано, что дети с ОВЗ имеют право на двухразовое бесплатное питание, находясь в интернатном учреждении на полном гособеспечении, они там бесплатно должны еще и находиться. Возможно, они даже путевки бесплатно. Я не знаю точно, как тут в этом случае, но очень может быть либо на льготных условиях, либо бесплатно. Что-то такое там тоже есть. Поэтому это вопрос денег. Еще вопрос, бедный. Я понимаю, что вам надо бежать. Я как бы готова. Какая седьмая категория? G6 называется. Умственная отсталость. Седьмая категория умственная отсталость. Это дети, которые, да, как я забыла, я не знаю, даже не сделала вам это, не сделала вам памятку по умственной отсталости. Ну, умственная отсталость – это ребенок с более выраженными проблемами, чем ЗПРшный. Это конкретное нарушение логического мышления. В основе умственной отсталости лежат органические нарушения. Он не просто отец запущенный, что вы с ним позанимаетесь, он станет умнее. Ему голова по-другому. Он никогда не, он даже если покивает, он никогда не поймет логики. Он никогда не поймет каких-то вещей, которые вы понимаете автоматически. Он не переносит знания с одного на другое. Это особая категория детей, которых я тоже очень не рекомендую смешивать ни с кем вообще, ни с какими другими патологиями. Они очень индивидуальны. Они бывают хорошими, они бывают при правильном воспитании, очень послушны, они, кстати, очень послушны. Вот, и тоже их, поэтому с обычными детками не надо размещать, они будут ведомыми, исполнительными, прислуга будет, с удовольствием. Вот эта категория с интеллектуальным нарушением только отдельный материал. В интересах этих же детей. У них и другие виды кружковой работы будут, понимаете? Общелагерные задания надо будет давать тоже с учетом, с сниженной планочкой требований. Все вас там готовят, я не знаю, какой-нибудь спектакль, а им какую-нибудь там живую картину, статичную, они спектакль. А? Ну, вот я знаю, что у нас интернаты детей вывозят коррекционно. А коррекционные интернаты все имеют это, во-первых. Во-вторых, сейчас у нас на базах школ коррекционных, они раньше назывались коррекционными, сейчас называются школами, в случае первая основная федеральная программа. Там тоже сейчас будут площадки на базе этой школы. Ну, конечно, они своих знают, но они будут набирать остальных педагогов тоже, не все как это работает. Это дети с ОВЗ, ну и там как раз бесплатно будут кормить, у них там все уже это на мази. Вот это вот дополнительная категория. Так, запишите на всякий случай телефон 245190. Это телефон приемный. В зависимости от проблемы я вас адресую на специалиста, который вам понадобится. Психолог, или дефектолог, или логопед, или что там, кто еще нужен. Или по раз, не дай бог, вам раз на город попадется. Потому что мы, когда выезжаем, вот мы уже были в Гренландии, в Чайке там были. Мы привозим огромное количество своего барахла для коррекционной работы. Мы оборудуем несколько классов, и для этих детей с ОВЗ отдельная развивающая программа. По занятиям с логопедом, психологом, дефектологом, чтобы им какая-то польза была от смены тоже. Потому что они в общем коллективе не будут этого делать. Ну ладно. Еще вопросы. Я вам желаю, чтобы у вас все прошло без приключений, чтобы никто, не дай бог, не травмировался, никто не погиб, но каждые 9 лет такие случаи происходят. Поэтому очень аккуратно. Кажется, что не случится, а ведь вот каждый год случается. Вот. Пускай у вас все будет хорошо, весело, интересно, бесконфликтно. Если мы что-то можем помочь, выходите. Если будет такая вот ситуация, ну, может Бог обвинить, может и не будет. Может это очень не спорить. Ну, что, мы все встали. Так, я вас не сильно Светлана Андреевна, о том, что методические разработки, которые вы нам сегодня показали, наверное, отправим на нашу электронную почту, да? Давайте, отправим, и потом информирующую папку, и всем участникам семинара зашлем. Еще у нас есть разработанная одна программа вот по лагерной смене, которая, если вдруг кто-то из вас возьмет такой у себя труд, организовать смену для детей с родителями, и мы просто подскажем, как оформить родителей в этом случае, или как тьютер оформляется. Чтобы они находились в лагере вместе с детьми. Вот, и каким образом с ними что делать. У нас есть программы и документы по сопровождению, ну, мало ли кто-то из вас захочет кодекс совершить. Вообще, это такое не разработанное поле, если кто-то хочет заниматься научной работой. Для этой программы вы сделаете, этих детей проведите, отследите динамику, можете кандидатскую
точно. Этого пока в истории никто тяжелым не занимается. Хочу добавить к вашему выступлению, что в прошлом году в нашем центре была разработана программа «Мир на ладони». И совместно с нашим центром как раз была организована работа для детей с ограниченными возможностями здоровья аутического спектра, как раз для аутистического расстройства. Да? Она неправильная программа, потому что она сделана на легкие аутистичные расстройства, она для нахождения ребенка в большом коллективе. Настоящие аутисты по этой программе работать не смогут. Потому что она, в принципе, такая же, как для всех. Ну, просто давайте немножечко учтем, вот они вот такие. Нифига. Они немножечко такие. И вот этот весь большой блок, который для обычных детей, он разрушает их понимание ситуации. Поэтому мы потом уже зимой, когда делали, мы свою программу разработали. Их многих нельзя в этот большой коллектив помещать. Виды работы, которые для общих детей, для нормальных детей показаны, им не показаны. Их нельзя совместить, они очень компилируются. Поэтому есть программа, к вам обратимся за она для тяжелых, для маленьких деток только. У нас планируется тоже. По мирному ладони невозможно работать с детьми с расстройством аутистического спектра, они просто не пойдут на контакт. Это вот с ЗПшниками можно, они там не сильно заметны в общем плане. А аутисты нет. Это тяжелый случай, они будут так кричать, ну, в общем, не дай бог. Тогда мы к вам обратимся за консультацией. Если вы будете брать их с родителями, то представляете, не будете вы аутистов как дети. У нас есть разные категории детей. А вот там мир на ладони можно убрать для детей с расстройством аутистического спектра, а написать для детей с ОВЗ. И будет нормально. Потому что с охранным интеллектом там все будет как бы с нюансами нормально, а для аутистов это нельзя. Я правильно понимаю, что материал с вами именно нам перекинет, а вы потом разошлете нам на дом? Да. Потому что мы давали свои адреса, когда регистрируются, правильно? Да, мы разошлем. Значит, презентация не поменьше. Потому что Спасибо большое. У нас пришла Светлана Владимировна Морозина. Я приглашаю к выступлению консультанта отдела дополнительного образования региона Министерства образования и молодежной политики. Формирование ведения отчета, непосредственно отчета детей и их оздоровления. Здравствуйте. Кратко изложу по формированию отчетов по организации оздоровления отдыха в текущем году. В принципе, отчеты у нас не изменились, мы их заполняем из года в год. На слайде представлены виды и периоды сдачи отчетов. Здесь представлены два отчета. Это проведение оздоровительной кампании детей, 3 таблицы мы заполняем, и сведения о чрезвычайных ситуациях и несчастных случаях в период оздоровления отдыха. Оба два отчета заполняются ежемесячно за каждый отдельный месяц. Срок предоставления отчета ежемесячно до 5 числа следующего зачета. Все отчеты у нас формируются в программном комплексе АРИСа. Еще два отчета уже начались. Один из них сформирован. Это реестр организации отдыха детей и их оздоровления. И мониторинг оздоровительной кампании детей, который мы с задержкой на 2 дня сегодня только отправляем в Москву. Значит, на слайде представлены сроки предоставления в этом году этих отчетов. Как мы видим, по мониторингу в этом году мы его заполняем 5 раз. План мы сформировали на сегодняшний день. За лето мы пойдем фактически за каждый месяц, за июнь, за июль, за август. И осенью мы должны сформировать отчет с учетом плана до конца текущего года. Сегодня мы сформировали план по форме отчета, представленной Москвой. Форма отчета за июнь, июль, август пока еще нет. Но я предполагаю, что она
на уровне прошлого года останется, и, соответственно, от сформированного плана мы уже пойдем с вами по факту. Что придумали, что занесли, от этого пойдем фактически уже до конца года. Теперь второй отчет – это реестр организации оздоровления и отдыха. Напоминаю, что реестр у нас формируется по 3 разделам. Не по одному, а по 3. И все 3 раздела обязательно нужно заполнять. В марте месяце мы сформировали план на весь год. Он размещен на сайте, этот реестр, в полном объеме. Сейчас, так как у участников много изменилось, что-то нужно добавлять, что-то изменять, что-то исключать, в апреле, буквально на следующей неделе, мы открываем реестр для актуализации. Просьба максимально все посмотреть, проверить, изменить, дополнить, исключить. Все свои замечания знают с каждым проработанным в отдельности. Летом мы реестр, как обычно, будем актуализировать ежемесячно. То есть будет открываться в июне, в июле, в августе, в сентябре. В январе 2020 года мы должны будем фактически еще раз проверить весь реестр за 2019 год. Но если кому-то вдруг понадобится открыть реестр вне вот этих указанных сроков, то мы работаем в рамках положения по формированию ведения реестра. То есть это значит, что участники направляют в Министерство образования пояснительную записку с просьбой открыть реестр с указанием причины почему. Потому что реестр сегодня включает 454 организации в 1 разделе. Снимать реестр с базы каждую неделю просто физически невозможно. Еще у нас есть отчеты ВАРИСМа. Про них, наверное, некоторые забыли. У нас есть такая форма организованной группы детей, выезжающих в детские оздоровительные лагеря. Эта форма открыта в постоянном режиме, она не закрывается. И вы обязаны, если ваши дети выезжают за пределы республики, без разницы, по аукциону, через предприятия, организованные группы, вы обязаны занести туда эти сведения. Это необходимо для того, чтобы на случай чрезвычайной ситуации Министерство, как уполномоченный орган, обладало полной информацией о наших организованных группах, находящихся за пределами республики. Ну и я не могу предположить, что у нас до конца года еще может появиться в части отчетов, как придут запросы, соответственно, будем их дорабатывать. Ну и еще одна информация, это обязанность сейчас всех участников и было направлено, что в случае любой чрезвычайной ситуации вы, как участники, обязаны в суточный срок проинформировать нас, министерство, об этом происшествии с указанием причин и принятых мер. А мы уже в суточный срок течет от вас, когда у вас произошел случай, обязаны довести информацию в Министерство просвещения Российской Федерации. На случай, если мы задерживаем информацию, соответственно, нашему руководителю идет соответствующая информация об неисполнении поручения председателя правительства Российской Федерации. Поэтому вот на этот момент прошу обратить внимание. Формы никакой нет, произвольная форма. Произошло чрезвычайное происшествие, информируем любыми способами. Электронная почта, телефон, мобильный, в любое время дня и ночи, чтобы мы были в курсе. И там мы уже потом подумаем, как это все оперативно оформить и как нам до Министерства просвещения Российской Федерации эту информацию довести. Ну, теперь кратко по отчетам. Решила вам представить это в наглядном виде, прямо с скриншотами, для того, чтобы пройти с вами еще раз эти отчеты, чтобы у нас было понимание и услышать от вас вопросы. Первый отчет проведения оздоровительной кампании детей. Вот еще раз хочу показать на слайде, как формируется отчет. Отчет идет отдельно за каждый месяц. Вот когда здесь будет 12 месяцев, вот здесь будет январь, февраль, март до декабря. И будет итог ваших данных по охвату детей. Вы всегда можете их проверить в плане того, насколько они правильны. Потому что не всегда люди задают вопрос, где вы это видите, откуда вы это берете, откуда у вас такие данные. Вот секрет. Все в системе. Вы видите аналогично. Самые типичные ошибки по этому отчету, которые мы до сих пор, отчет, по-моему, мы сводим 7-й год, но до сих пор это ошибки. В таблице 1 обращаю внимание, так как отчет идет ежемесячно, ставим объем мы предусмотренных средств. Это ошибка. Мы ставим деньги по кассе. То есть отчет открывается с 25 числа каждого месяца. Понимаю вас как участников. Вы 25 быстро заполнили, оказывается, это деньги еще до 31 декабря прошли еще там 5 миллионов.
То есть вот на это нужно понимать, что этот отчет не надо торопиться. Я, наверное, в свое время сейчас закрою эту отчетность 25 числа, вы будете предоставлять ее с 1 по 5. Потому что я понимаю ваши позиции. Одна говорит, мне надо уехать в командировку, да, мне там нужно выехать, но откройте, пожалуйста, форму отчета, мы внесем. Вот мы вносим. А потом в конце года главный бухгалтер мне задает вопрос, а откуда у нас такая сумма? Поэтому, и сразу говорю, еще раз, помесячно, система складывает автоматически январь, февраль, март. Занесли 5 миллионов, в феврале 5 миллионов, в марте 5, уже не 5, уже 15 будет, система показывает. Вот на это надо обращать внимание. Особенно это касается декабря месяца. В прошлом году мы, наверное, снимали с минусом, но порядка 27 миллионов. 27 миллионов мы решили в течение года. Я не могла вам не пойти навстречу. Слава богу, в республике этот объем скрылся за счет республиканского центра, который в итоге там большую сумму показал, и мы скрылись. Но внутри я вот эти вещи знаю. Знаете вы? Вторая таблица. Никак не могу исправить эту ошибку, никак не могу вас научить, донести. И вот прошу обратить внимание. Есть графы, в которых вы указываете неправильно количество организаций, функционирующих с 1 января по состоянию на отчетную дату. Соответственно, например, до 5 апреля вы заносите за март, да? То есть мы понимаем, за отчетный месяц. И количество организаций, функционирующих в период летних каникул. Удивительно, что весна, но я уже имею количество лагерей в летний период. Я не могу объяснить, как это происходит. Поэтому здесь идет специфика такова, что мы формируем еще раз за месяц, ставим лагеря, а не смены. Если у вас в июне организовался лагерь, в июне он продолжает работать в качестве второй смены. В августе он работает в качестве третьей смены. Лагерь стоит один в июне, в июле 0, в августе 0. Система складывать будет, получим лагерь 1. Будем заносить июнь-июль, август, получим 3 лагеря. В конце года выходим в разрез с реестром лагерей. Поэтому тоже сейчас я на слайде представлю, как это нужно заполнять. И третья таблица до сих пор выходят такие ошибки, что мы охватываем детей в выездных лагерях, выезжающих по линии Республиканского центра детского, юношеского спорта и туризма. Коллеги, не надо задваивать цифры. Республиканский центр отвечает за всю республику, за все свои путевки на условиях софинансирования. Часть охвата мы теряем в таблице 3. Это через предприятие. Ряд участников на уровне муниципальных образований не считает нужным указывать их в охват детей. Это тоже ошибка. Вот хочу на примере показать таблицу 2 по количеству организаций. Извините, 2018 год у меня не открывает система, 2019 год еще по нолям. Суть какова вот здесь? Идет помесячно. Вот январь видно, да, это формирует систему. Вот количество организаций, вот летний период. Вот эта цифра может появиться лишь только в июле месяце, когда вы будете отчитываться за июнь, то есть до 5 июля, летний период. И когда я получаю, например, здесь 4, в том числе 5 летний период, это будет ошибка. То есть нужно повести. У вас работает учреждение. Весной он проработал в марте, да, и работает в июне, в июле, в августе и в ноябре сегодня. 5 смен, но лагерь 1 включенный в реестр. Когда вы будете отчитываться за март, вы сюда показываете 1, соответственно 0. Понятно, да? Апрель 0,0, в мае 0,0. В июне он отработал эту смену. Лагерь уже у вас вверху подсчитан. То есть вы ставите 0 в летний, в лето 1. Появилось лето, понятно, да? Система суммирует уже 1, 1. В июле месяце опять смена пошла. Вы уже посчитали и лето, и общее. 0, 0. В августе 0, 0. Сентябрь, октябрь по нулям. В ноябре опять приходим. Лагерь подсчитан, лета нет. Ставим 0, 0. И когда вы в системе АРИС можете сформировать отчет, я вам показала помесячно вот по вороте, внизу есть итоговая ваша у каждого участника. И вот здесь вы можете проверить, насколько система просчитала правильно ли ваше учреждение. Просто никто этого не делает, никто это не проверяет. Это приходится делать мне. Под каждым участником заходите и смотрите. Здесь понятно более или менее. Хорошо.
Ну, второй отчет наш любимый, наверное, сегодня. Это мониторинг оздоровительной кампании. Все его страшатся. Это действительно страшный отчет. Сегодня у него такое даже название есть среди участников. И вот еще раз говорю, как все-таки я вижу неверные значения. Показала красной стрелкой. Вот. У всех открывается такая система, что вы заходите не сюда, а через отчеты вверху, каждый участник, и формируете ту таблицу, в которой работаю я и вижу ваши данные. Потому что заполняете отчеты вы построчно. Там очень много строк, мелкий шрифт. Но для того, чтобы проверить, вот зайдите в эту систему, сформируйте отчет, и вы увидите вот пример. Форма 1.1, где автоматически формула стоит, я вижу неверное значение. Вот так вас я выявляю. Вот так я с вами работаю, в первую очередь по неверным значениям. А внутри уже мы будем смотреть потом, насколько стыковка. То есть здесь пока ошибок нет, ошибки там внизу. Мы пройдем сейчас по этому отчету. То есть вот, когда вы увидите отчет без неверных значений, мне всегда говорят: Светлана Владимировна, неверных значений нет, отчет правильный. Нет, дорогие мои, ошибки были у всех. Мы сформировали сейчас мониторинг, я убила на него 8 рабочих дней, для того, чтобы вот сейчас его Рицока заносит в Москву. Я еще не могу сказать, его примут или не примут. Но вот проработав с вами, ни один участник не сделал отчет на 5. Минимум 3 ошибки. Перейдем по отчетам. Я начинаю прямо с первой таблицы, для того, чтобы до вас довести, как все-таки его заполнять. Может, вы меня услышите и поймете, чтобы я с каждый месяц не работала и не говорила одно и то же. Форма 1.1 в мониторинге, чтобы было понятно. Всего действующих организаций отдыха детей и их оздоровления. Вы ставите количество, которое у вас работает. Сейчас план на лето мы формировали. Если вы ставите всего действующих, цифра аналогично ниже должна быть одинакова. Будет 8, поставить неверное значение системы. То есть все, что касается реестра, должно отражаться в этой системе. Я открываю этот отчет, открываю сводный реестр, считаю вручную ваше учреждение, говорю: да, я принимаю эту часть. У некоторых стоит всего действующих 9, включено в реестр 0, у кого 1, у кого 20. Цифры аналогичные. Дальше идет разбивка этих учреждений. Вот все путают, я вернусь на первый, вот как бы видно, да, что вот здесь это типы лагерей, по Санпина. Есть очень ошибка. Название такое, я не могу его изменить. Организация отдыха детей и их оздоровления сезонного или круглогодичного действия. Это стационарные организации. В прошлом они назывались запертыми. И далее есть режим работы лагеря всех типов. Есть круглогодичного действия или сезонного. Когда вы заполняете эту систему, вы путаете, вы часто вместо режима заносите сведения под этот тип. И меня не понимают, когда я говорю: у вас неправильно стоит, у вас стоит по типу. Мне говорят: нет, стоит сезонного круглогодичного действия. То есть вот здесь типы лагерей. Здесь у муниципалитетов нет лагерей. Могу подсказать, только Усть-Куломский район одно учреждение. Это заполнение для других участников. А вот по режиму работы это обязаны заполнить тоже все. Тоже подсказка. Круглогодичный организация. В республике одна это Гренада, все остальное это сезонного действия. Поэтому ставим аналогично по учреждениям такое же количество. По лицензии деятельности и образовательной деятельности. В этом году мы, конечно, большой прорыв сделали в этом. Меня услышали участники и, в принципе, заполняем правильно. Но мне всегда задают участники вопрос: почему мы должны ставить такое же количество организаций, если меддеятельность осуществляется, например, по договору с ФАПом? Вот вам подсказка. Письмо Росздравнадзора прямо из движения сделано. Да, дословно: право на ведение меддеятельности возникает у лагеря с момента получения им лицензии на меддеятельность, либо при наличии договора о медицинском обслуживании. Ни один детский оздоровительный лагерь не будет открыт Роспотребнадзором, если у вас не будет какого-то документа о медобслуживании детей. Поэтому в прошлом году я взяла на себя ответственность, и республика ушла отчетом в Москву. Сколько лагерей, столько и лицензий. Вопросов в Москве к нам не было. Нас за отчет в прошлом году похвалили. Не знаю, как в этом году.
Поэтому прошу запомнить, здесь я полную меру ответственности беру на себя за это. Вот основание, кому нужно переписать данные реквизиты документа. Дальше идем, вернулась обратно на осуществление образовательной деятельности. Опять же говорю, правильная цифра – это 0. Не всегда ставят люди цифры. И говорят, ну как же, они имеют лицензию на образовательную деятельность. Да, школы, учреждения доп. Образования лицензии имеют. Но лагеря, организованные на базе этих учреждений, лицензии не имеют. Законодательного такого требования в настоящее время нет. Поэтому цифра должна быть правильная 0 по республике нашей. Дальше идем это все, таблица форма 1.1. Мы делаем раскладку учреждений по организациям. Специально я выделила линии эти организации, что мы должны получить. То есть 9, здесь у нас забита формула в системе, то есть мы должны правильно их разнести, на базе каких организаций они организованы. Здесь тоже все считает автомат, но с реестром мы должны состыковать. Вот мы формировали сейчас план, очень много выявили недостатков по реестру. Теперь, исходя из этого, будем исправлять реестр. Вот, к сожалению, так у нас работает. И когда эти отчеты друг с другом мы стыкуем, мы видим свои недочеты. Это хорошо, это анализ, понимание в дальнейшей работе. Ну, дальше идет тоже у нас внизу по нолям, я говорю, это правильно, мы развиваем по форме собственности, но государственный, муниципальный, как бы там частный, в принципе, вопросов не возникает, но бывают такие моменты, когда было в этом году, когда поставили количество организаций, планируемых к открытию после капитального ремонта. Две организации такие стояли. Исправили, здесь тоже нули. У нас нет капитального ремонта, не проводится. И тоже ошибка для участников, у кого организуется выездной отдых через аукционы. То есть вот по этим графам они поставили в отношении стационарных организаций количество их, хотя отчет относится лишь только по субъекту. Соответственно, здесь цифры мы исправили, были цифры на нули, тоже просьба запомнить. А то иногда не только ставим за пределы республики, а ставим за пределы Российской Федерации, а потом мы говорим, а как это так? Потому что просто внимательнее смотреть эти ячейки, внимательно заполнять. Форма 1.2. В принципе, сразу подсказка, что всего детей можно ставить аналогично мощности, особенно по малозатратным организациям. Иногда возникает вопрос, а как вычитать эту мощность? Вот я считаю, что мощность можно определить лишь в стационарной организации, когда есть официальные документы и мощность определена. А в малозатратных, то есть вы можете немножко варьировать, да? Сегодня у вас 50, завтра вы 5 кроватей поставили в учебном классе, стало 55, завтра убрали 52. Поэтому предлагаю ставить охват аналогично мощности, ошибки не будет. Дальше у нас идет тоже ошибка сейчас в этом году, это по одаренным детям. Разносили кто как понимал. Кто вообще ставил нули, потому что внесены изменения в распоряжение правительства. Но на самом деле мы цифру вот по этой категории детей сегодня имеем недостоверную. То есть некоторые участники просто махнули на это рукой и сказали, а пусть будет так, либо 0, либо там пальцем в потолок, ну пускай цифра будет такая. Вот просто прошу, понимаю, что весна, да, не успели проработать стоимость путевки, не успели проработать по кадрам. Но как-то уметь стратегически спланировать вы должны. Стратегически спланировать это немножко почти попасть в цель, да, по итогам. То есть, грубо говоря, вот уже когда в конце мы вчера подводили итоги этого что-то, уже просто участники закрывали глаза. Слава Владимировна, пусть будет так. Хорошо, пусть будет так. Но когда мы поведем факт, я посмотрю, как вы будете это сводить. Это будут проблемы. Москва будет задавать. Извините, у вас было план, там, грубо говоря, 2000, а стало 5000. Когда не сильно, я объясню, но когда в 3-5 тысяч, я уже объяснить не смогу. Поэтому я представила здесь изменения, хотя я отправляла всем участникам, чтобы мы понимали, что ранее под одаренными детьми мы понимали, но победители, призеры республиканских всероссийских олимпиад с 1 апреля вступили в силу изменения в распоряжение на 693-Р. Одаренные четко включенные в реестр одаренных детей. В Минспорту недавно я объясняла, даже если вы принесете 100 грамот,
на ребенка. Если его не будет в реестре, одаренным его никто не посчитает. Путевку на льготе он не получит. Это очень важный момент. Единственное, вчера Усинск меня подправил, и молодцы они в этом, как бы это не сказать, Светлана Владимировна, это одаренные в отношении ваших же путевок. Да, я соглашусь с ними, что у муниципальных образований есть право, так как вы являетесь самостоятельными, определить на своем уровне свою категорию одаренных детей. Но она будет лишь относиться, но только по вашим лагерям, которые вы организуете у себя на местах. То есть на условиях софинансирования вы через реестр одаренных в отношении своих организованных учреждений, пожалуйста, можете оставлять на уровне прошлого года или определить кого-то. Это ваше право. А в реестр кто вносит данные? В реестр министерства. Министерство образования? У нас по нашим организациям, да. А по Министерству спорта кто вносит? Министерство спорта. Не подведомственное. Министерство спорта. По своим подведомственным. Нет, я понимаю, что по своим подведомственным. Право в этой электронной системе работает непосредственно министерство Да, человека. да. Нет ли у всех Нет, организаций, конечно, которые там нет. наворотят? Нет, конечно, у них есть доступ. Межведомственный приказ издан, он размещен на сайтах у нас и у вас, поэтому в реестре. По Хорошо. спортсменам там тоже большая какая-то проблема. Понимая то, что, допустим, дети нашей школы попали в вот этот реестр одаренных детей, мы понимаем, что эти дети имеют право на финансирование республиканского бюджета. Да. Ну, полная оплата стоимости путевки. Ну, имеют право, но не обязательно могут поехать. Конечно. У нас будут к этому склонять, скорее всего, да? Да. То есть, исходя из объема путевок, мы же не знаем, чтобы у вас всех, извините, может, у вас будет желание там, отправить 2000 детей. А объем путевок вот определен для Минспорта, да? Конечно. А сколько на стоит? Вопрос я сейчас не отвечу, как бы, а почему я должна по Минспорту? Минспорт обладает этой информацией еще в работе. Я просто... Нет, я просто говорю, республиканский центр ежегодно выделяет квоту для детей-спортсменов. Хорошо. И Минспорт определяет из этой квоты, сколько одаренных, сколько других категорий детей, потому что у вас не все будут одаренные. Просто это усложняет процесс. Я говорю еще раз, ребенка в реестре не будет, одаренному его никто не почитает, и льготированную путевку вам никто не предоставит. Форма 1 и 2 продолжаем. В принципе, тоже идет ошибка. Вот как бы сегодня, вот по этой строке все муниципалы практически участники мы поставили по нолям. Не обратили внимания. Мы закрыли для вас ячейку специально по сведениям детей Росстата, чтобы ни вы, ни мы не путались. Мы обладаем этими сведениями, поставим все. Но вот этих сведений я по вам не знаю. Поэтому цифру вы ставите общую численность детей в вашем районе, состоящих на всех видах учета. Цифра в течение года может меняться. Я понимаю, что сегодня поставили, завтра сняли с комиссии. Поэтому ваше право. А две другие строчки, это уже идет плановый охват на сегодня. Потом, соответственно, факт. Сколько вы ведете. В прошлом году, кто работал по этому отчету, мы заполняли сначала отдельно эту. И плюсовали их, да. Потом мы стали в том числе, и слава богу, Москва услышала нас, на наш субъект и сделала специально даже слово из них. Это заслуга нашей республики, Коля, я считаю. Мы все-таки сказали. Поэтому обратите внимание. Дальше идет тоже, сейчас это вообще самая сложная, наверное, форма, в которой мы до сих пор все запутались, не понимаем, и по факту думаю, что будет еще хлеще. Но попытаюсь до вас довести. Численность детей-сирот – это трудная жизненная ситуация. Да? По федеральному закону мы знаем, что сироты в трудную жизненную ситуацию не входят. Я представила здесь прямо выжимку в статье 1, где четко написано, начинается с дети, оставься без попечения родителей. Дети-инвалиды, дети с ОВЗ возвращаются. Москва хочет почему-то под трудную жизненную ситуацию видеть только 3 категории. Понятно, что остальные это малоимущие, иные какие-то. Но возвращаюсь. Я по федеральному закону истолкование статьи вижу четко. Дети с отклонениями в поведении. И лично мне непонятно, почему в этой форме вот эти дети сидят не в том числе в трудной жизненной ситуации. И когда мы с участниками работали, я, опять же, взяв на себя ответственность, сказала, что когда я буду вас стыковать с трудным отчетом проведения оздоровительной кампании детей, ваши цифры я буду брать. 51 ТЖС плюс 5 сирот, несмотря на то, что в федеральном законе их нету, и вот ваша информация. И некоторые, когда заполняли, они мне проговаривали, Светлана Владимировна, а 12 уже включено в том числе. Я говорю, ну как вы могли их включить в том числе, если здесь только эти?
Соответственно, мы прорабатывали, мы высчитывали отсюда тех детей для того, чтобы максимально приравнять и показать правильные сведения. Это сложность, но, конечно, вот по этой категории детей. Сейчас я буду писать вообще вопросы для Москвы. Мне сказали, изложите все ваши позиции, как вы это видите. И надеюсь, что мы получим ответ. Потому что по финансированию, я могу сказать, бухгалтерия не делит отдельно детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Это сложно. По крайней мере, чтобы вы поняли, да, что, потому что вверху у нас профучетники стоят, сирот один, и только здесь ТЖС. 3 графы я буду складывать. И во втором отчете проведение оздоровительной кампании детей я представила, как формируется отчетность. Я буду с вас спрашивать, почему эти цифры не соотносятся друг с другом. Напоминаю, что проведение оздоровительной кампании детей, графа есть, дети, находящиеся в трудной жизненной ситуации. Из них там прямо есть графа. Там дети-сироты и дети, оставшиеся без попечения родителей, почему-то вместе. И спрашивается про детей-инвалидов. В мониторинге же идет странно, трудная жизненная ситуация. Разделяется 3 категории. Отдельно дети-сироты, дети, состоящие на профучете. Для себя я вывела некоторую формулу, чтобы донести до вас, кого я буду считать трудной жизненной ситуацией. По мониторингу я буду брать тоже трудную жизненную ситуацию, сирот и профучетники. Здесь у нас цифра будет проведение оздоровительной кампании так стоять. Потом мне всегда возникает вопрос от участников. Могу перелистнуть? Могу, да? В плане детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Мне всегда говорят, опека. Уважаемые коллеги, опека – это форма устройства как детей-сирот, так и детей, оставшихся без попечения родителей. Специально приложила выжимку из статьи 1159 Федерального закона. Дети-сироты – это у которых нет родителей живых. А дети, оставшиеся, у кого есть, но они лишены родительских прав, либо находятся в местах. То есть, вот это понимание должно быть. Когда работая по отчету, мы очень быстро с участниками, когда я задаю вопрос, а у вас точно сироты? И говорят, это опека. Я говорю, при чем здесь опека? У вас сироты? Я говорю, а почему вы сирот ставите, а оставшиеся без попечения родителей не ставите? Ой, ладно, да, сироты сложнее, взяли цифру, перенесли на оставшихся без попечения родителей. Я понимаю, что их очень сложно сейчас вам спланировать, сколько таких детей. Но мы должны иметь понимание. Поэтому я рекомендую, если вы планируете, наверное, больше детей все-таки в республике именно вот этой категории, а не детей-сирот. Поэтому именно для муниципальных образований я предлагаю ставить именно без попечения родителей. Но, как правило, видела иную картину. Почему-то были сироты. Потому что вот все мне говорят однозначно, это опека. Опека форма устройства, там и те категории детей. Кем я проработала, вроде бы меня услышали, мы проработали. Так, по трудной жизненной ситуации я проговорила. И обращаю внимание, до финансистов, я понимаю, что их здесь нет, но что расходные операции, когда идет по кассе деньги для надзорных органов, не надо проговаривать о том, что сироты – это трудная жизненная ситуация. Нам аналогично были высказаны от контрольно-счетной палаты МВД в плане того, что хоть мы и финансируем, и говорим вместе, внутри деление должно быть. То есть я, как специалист, отвечающий за оздоровление, принимаю в отчетность, что сироты сидят в трудной жизненной ситуации. Мы много раз на федерацию писали бумаги о том, что просим внести изменения в федеральный закон, занести сирот в трудную жизненную ситуацию. Пока, к сожалению, мы видим федеральный закон у нас без детей-сирот. Но для финансистов надо вот это довести, чтобы разделение это было. На случай, если придет проверка, чтобы вы не попали в просак в плане того, что дети-сироты, еще раз повторюсь, не относятся к трудной жизненной ситуации. Форма 1.3. Быстро. Всего действующих организаций тоже была ошибка, и даже подсказка. Данные взяты из таблицы 1.1, аналогично, сколько учреждений поставили, аналогично с таблицы 1.3 ставили. По профильным сменам. Поняла, что мы не понимаем, что такое профильные смены. Мы не можем просчитать. Ошибка была в прошлом году того, что здесь мы ставим организации, а здесь мы ставим смены. У одной организации может быть 3-4 смены летом.
соответственно, количество может быть больше. И по профильным сменам мы тоже не можем разобраться, мне все равно проговаривают участники. У нас есть программа. Программа должна и есть быть в любом случае. Досугово-оздоровительной, экологической направленности или художественной. Она должна быть. Вопрос, имеет ли эта программа и эта смена профильность. Вот это тоже надо разобраться. В идеале нужно нам всем стремиться, чтобы профильность была аналогичным учреждением. Это хорошо. Мы к этому идем, уже становится все это из года в год больше. Но, в принципе, для того, чтобы это показать, стремление есть, просто проработать, просмотреть все свои программы, еще раз эту профильность определить и показать. Вторая ошибка, которая была по профильным сменам для детей с ОВЗ и детей-инвалидов. В республике практически нет таких профильных смен для данной категории детей. По всему отчету лишь одна смена, это у республиканского центра. Вы видали, да? Чайки, извините, вот она стоит именно для таких детей. Потому что вот здесь идет путаница, потому что количество детей, участвующих в профильных сменах, понятно, вы показали количество смен, вы показываете в них охват. Если у вас смен столько же, сколько учреждений, охват у вас аналогично, как в таблице 1.1 и 1.2. А если здесь идет меньше, то ставите по своим. И подсказка, вот по детям-инвалидам и по детям ОВЗ иногда ставят цифры разные. А я проверяю ваши цифры из таблицы 1.2, вот здесь они стоят. Если вы поставили, и, как правило, цифры расходятся. Скажите, все-таки вопрос. Если у нас два места проведения лагеря длинного пребывания, это два лагеря или это... Давайте я закончу, и потом на все ваши вопросы отвечу. Хорошо. Спасибо. Форма 1.3 тоже в приложении идет по дополнительным образовательным программам. Как я возвращалась по образовательной деятельности, у нас таковых нет, никакой направленности. Мы не путаем дополнительные программы с профильными программами, это разные вещи. Дополнительные программы – это лицензия должна быть на образовательную деятельность. Повторюсь, для лагерей законодательного требования по лицензии пока нет. Поэтому программы, я понимаю, спортсмены сразу ставят дополнительные программы физкультурно-спортивной направленности, экологи, экологической направленности там, и так далее. То есть здесь у нас нулевая идет по республике Коми. 1.4 форма для нас очень сложна. Если честно, я сама уже запуталась, как вас правильно вести, и действительно пояснений нет. А в идеале по кадрам для кадровой службы, если работать в рамках законодательства трудового, то здесь должно стоять, что в рамках штатного расписания, временного или постоянного, у кого как. Но Москва в прошлом году сказала, что мы указываем всех работников, привлекаем в сферу организации оздоровления и отдыха. У вас очень много медработники, пищеблок, техперсонала работают по договорам и по аутсорсингу. Соответственно, никто не знает, как их вносить. Я всегда говорю, вносите вот в эту строку и не бойтесь в плане того, чтобы показать максимальный охват. Вопрос я тоже в Москве этот укажу, потому что сегодня картина по кадрам не очень красивая по республике Коми. И получается, что у нас вот больше всего вот этого техперсонала идет. Медики у нас не бьются, а педагогов вообще малая часть. И вот в этом смысле здесь идет, когда вы ее прорабатываете, особенно по вопросам, когда мне задают участники вопрос, вот здесь стоит дневным пребыванием, да, понятно, здесь ЛТО, труда и отдыха, да, и говорят, один человек работает и там, и там. Все мне практически задавали вопрос. Я понимаю, Москва в прошлом году проговаривала, вы считаете по фамилии. То есть я Росина Светлана Владимировна, всем привела пример. Работаю здесь и здесь. В одно время в июне работает. Параллельно два лагеря. Мы как меня считаем? Один раз или два? Мне все уверяют один. Я готова с вами не согласиться, позицию звучит. Если вы показываете меня один раз, то вот в этом лагере у меня по сути нету. Я отсутствую. То есть в лагере я трактую не с фамильда, а с работников. Давайте возьмем якобы, что у того этого учреждения есть штатное расписание. Ставка. Один педагог доп. Образования. Образно. Один педагог доп. Образования. Ну что, что Росинов работает здесь? Я нахожусь и там, и там. И когда я с участниками работала, я просила показывать дважды. И вот с такой цифрой отчет в принципе увидел. Вопросы напишем, уточним, будут разъяснения, доведу до сведения. То есть понятно, да? Аналогично по медработникам. Очень часто в прошлом году по медработникам были вообще нули. Я говорю, если мы покажем такую картину Москву,
Мы понимаем, что лагеря работают у нас не санкционированы. И как нас Роспотребнадзор открыл без медиков, нам непонятно. Поэтому все, что касается по договорам с ФАПами, самостоятельные медработники, просьба указывать, читать и заносить. Для сведения, когда идет разноска по учреждениям, возникает вопрос, кого относить к педагогическим работникам и к учебно-вспомогательному. Вчера мы с одним районом очень долго обсуждали старший вожатый, кому все-таки он относится. Вот, пожалуйста, подсказка. Есть единый справочник, утвержденный приказом, где четко написано, мы нашли, что старший вожатый относится к должности педагогических работников. Хочу миф развеять, что вожатый – это не педработник, а относится к учебно-вспомогательному персоналу. Очень часто это слышу. Очень хороший документ, он раскрывает хвал требований, поэтому он пригодится не только в рамках оздоровительной кампании, а вообще в работе. А слайды потом оставлю. И последняя наша форма 1.6. Все ее боятся финансирования. На самом деле я таблица 1.2 с трудной жизненной ситуацией боюсь больше. Для меня это проще, если прочитать просто математически. Опять же, я линию, он показал, что здесь стоит формула. Это должно складываться в том числе. Основная ошибка в этом году. У нас родительские средства были по нулям. Все мне уверяли, у кого какие ситуации. Рассказывали такие истории, от которых у меня волосы на голове шевелились, честно говорю. Что берут в рамках договора пожертвования, что родительский взнос, какая-то существует смета в школе, она утверждена, но они платят какие-то взносы. Вот такие какие-то схемы нет. Поэтому я говорю, коллеги, уходите от договоров пожертвования. Родители рано или поздно друг с другом общаются. Сегодня один заплатил, завтра не заплатит и этот. Вы должны грамотно устанавливать стоимость путевки, а разделять его уже потом по категориям. Установили 1000 рублей в день. Мы понимаем, что, например, 937 республиканский в стационарку возмещает. Да? Вот эта разница получается сколько? 63 рубля в день. Родительский взнос. Не будет вопросов ни у вас, ни у нас, ни у правоохранительных органов. А когда, извините, мне говорят, мы установили для одаренных одну стоимость путевки, а для других другую. Вот. Я никак этого понять не могу, как в одно учреждение может быть разная стоимость путевки. Если, но только в одной комнате 5 звезд, все включено, в другой полупансион, ну, грубо говоря. То есть я всегда предлагаю, в принципе, устанавливать единую стоимость для родителей и объяснять, что на уровне республики установлен механизм для таких-то, таких-то категорий. У нас стоимость путевки утверждена, она должна утверждена быть локальным актом учреждения, соответственно. Вы обязаны заплатить взнос. Тогда вопросов у нас не будет. И тогда родительские средства появятся. А сегодня мы их планировали. Считали, бедные специалисты считали вообще. Умножали на количество. В принципе, я заканчиваю. Потом объем финансовых средств, трудная жизненная ситуация, тоже ошибка была. Трудная жизненная ситуация в 1.2 количество было, денег не было. Такого быть не может. Если есть плановый охват, должны быть плановые деньги. Это обязательно. Здесь у каждого свое, у кого-то есть род средств, у кого-то нет. Это в иные источники. Ну и последние две графы. Это идет финансовые средства на развитие инфраструктуры. Пока все муниципальные образования ставят 0, но не удивлюсь, если у кого-то они появятся. Мы просто никогда на это не обращали внимания. И по компенсации родительских средств. Это тоже ставили. Это ошибка в республике Коми по механизму. Компенсации родительских средств нету. И вот эти все деньги, которые показаны в 12, 13 статье, 8 сложении, идут в том числе вот в этой сумме. В том числе. Этих данных здесь нет слов в том числе, но это в том числе. Все. Готова ответить на ваши вопросы. Пожалуйста. Лагерь у нас получается 1-2 объекта, где проводится лагерь с дневным пребыванием. Это считается один лагерь или это считается два лагеря? Поясните мне. Вот если Роспотребнадзором... Организация, давайте, где располагается? Организация? Ну да, адрес. Спортивная школа на Катаево, административное здание. Мы проводим лагерь с дневным пребыванием детей на базе двух учреждений. Каких? ЮНЕС государственная и Выльгерти, школа средняя, первая школа. То и той по одной смене в один период. Единица, 15 человек. Это лагерь один или это организует кто? Школа? Школа. А почему вам нужно 2 объекта? Ну так, для чего? Потому что у нас дети, привязка к детям.
Одни выгоды. Организатор один. Организатор один. Один лагерь. Один лагерь. Соответственно, начальник лагеря один. И Вы можете сделать, в принципе, на 2. Здесь по штатке это, ну кадры, здесь нет таких вот требований. Я, по крайней мере, их не знаю. То есть вы можете сделать руководитель, зам будет на 2 объекте. Нет, начальник лагеря у нас будет один. Либо 2 начальника лагеря. Ну, на 1 объект не может быть 2 начальника. Нет, на 2 объекта 2 начальника. Не может быть. Не может? 1 объект, вы же сказали. Лагерь 1. Просто он организуется, его процесс смены идет на 2 объектах, да? Да. Соответственно, одно штатное расписание, один начальник. Спортивная школа какая? Олимпийского резерва. Без номера. Ну, вы в реестре, по-моему, стоите. В нашем реестре. Просто у меня реестра нету здесь. Если бы был интернет, я бы сейчас посмотрела, как бы это. То есть, грубо говоря, когда адрес идет, там есть графа адрес, вы указываете с дневным пребыванием у вас, да, теплоагент? Да, да. Там тогда, как правило, пишут участники на базе там спортивной школы. Вам тогда не нужно писать на базе, вам тогда нужно писать с дневным пребыванием организованной там, спортивной школы. А в адресе, когда указывается, вы указываете юридический адрес вашей организации, где зарегистрирована Катаева, вы говорите, да? А фактический адрес вы указываете 2 адреса. Как Катаева, второй вы сказали? Не Катаева, юность и выгод. Ну, юность и выгод, фактически, где дети расположены. Да. У вас будет 3 адреса. 3 адреса. Юридический, организация, организующая это учреждение лагерь, и 2 фактических. Понятно? Нету компьютера здесь посмотреть? А где посмотреть? Я бы сейчас открыла, я бы маму показала, посмотрела. Все, здесь просто набирать, да? Сейчас посмотрим, угу. Сейчас посмотрим, что. Насколько правильно. Да, в любом случае. Не можешь понимать. Правильно? Но за вас Минспорт заносил? Минспорт мы подавали сведения. Правильно? Смотрите. Вот где наш находится реестр на сегодняшний день. Плохо видно. Так, Минспорт, да? Девушка, да? Просто я быстрее соображу, как вас найти. Вот, Минспорта, Олимпийского резерва юность? Нет, это на этой базе у нас нет. Просто Олимпийского резерва. Вот, да? Да. Вот Катаева 47, и вот 2 адреса как раз тут. Вот. Вот тут как раз 3 адреса. А юридический адрес, соответственно, 2 адреса. Не, у меня просто понимание. Лагерь 1. Конечно. Организатор 1? Да. Заявка Роспотребнадзора одна ушла? Да. Но в заключении у них будет 2. Почему? На 2 адреса. На 2 адреса, потому что... Ну, это вопрос к Роспотребнадзору. Ну, тогда мы должны как-то все вместе понимали, что... Зачем понимали? Вот вы в реестре. Одна смена, все правильно идет? Минспорт правильно занес, я уточню Минспорт, если надо. Просто хорошо, на понимание вопрос. Вы на 2 этом, вы как хотите, чтобы под этим же названием был 2-й лагерь, только здесь было не Димитрова, 14/11, Тюдинский район. Я не хочу, я хочу понять, как правильно. Один лагерь. Организатор 1. Вы можете хоть на 3 базах быть. Одно штатное расписание, если таковое, да. Либо договор. Штатное, это, конечно, одно. Руководитель учреждения будет 1. Вы же не можете поставить 2 а руководителя. Один будет работать на Димитрова, а 2-й на школьном переулке. Он кому будет подчиняться? Лагерь 1. Это ГУшка, у Минспорта 8 государственных учреждений. Мы это прекрасно знаем, лагеря с пребывания. Вопрос, почему вам это так надо сделать, я не до конца понимаю, почему. Я понимаю, что детям заниматься там привязкой, видимо. Это в городе, это Сахалинского, да? В Сахалинском районе у нас дети там. Питание там организовать. Без разницы. Просто Роспотребнадзор вам дает, наверное, для того, чтобы ваши условия по 2 адресам, где будет организация питания,
соответствовали требованиям. Я понимаю это так. Ну, вот интересно, я уточню у Роспотребнадзора, уже если как бы, что надо. Да нет, я уже уточнял. Нету смена 30 человек. Получается одна смена, да? Ну вот идет одна смена, 21 день пока вот период. Да. Двигаемся дальше, 30 человек ваша возрастная, это ваша стоимость в день. Это группа Санэпид, это ваше уведомление в Роспотребнадзор номер. Это заключение на открытие лагеря. Вот здесь сразу говорю, вы когда будете работать? В июне. Нет, оно у нас уже просрочится к тому времени. Вот, я и говорила, на сегодняшний день я принимаю, не наступила дата. Но потому что на год вам выдали. Понятно. Должно быть новое. Мы заново это всё Да. делаем. Если вдруг Минспорта не успеет внести, и в этот реестр залезет прокуратура и посмотрит, это будет считаться несанкционированным лагерем. Нам сразу дадут приказ. Хорошо, а Минспорт когда должен это внести? Как только мы получим эти заключения? Я До объясняла, начала я смены? показывала, да, о том, что слайд реестр открывается, он будет планово в апреле. У вас еще нету, видимо, заключения, да? Нет, конечно. Летом каждый месяц, либо в другие периоды, согласно положению. Согласно положению имеется в виду, вам надо, вы обращаетесь в свой полномочный орган Министерства спорта, оно пишет нам пояснительную записку, что необходимо открыть реестр для внесения сведений в связи с тем, в связи с получением заключения Роспотребнадзора. Понятно, да? Это получается, Минспорт имеет право, Минспорт может прозевать, а ответственность несет организация. Подождите. За внесение в реестр несет ответственность полномочный орган. Минспорт. Да. Сегодня распоряжением правительства 120 внесение изменений 193-Р с 1 апреля Минспорта определено полномочным органом по организации здоровья отдыха детей-спортсменов. Это новелла. Так, для сведения. Поэтому все как бы это. Вы поймите, что все отчеты у нас формируются в системе АРИСМа. Вы доступ туда не имеете. Доступ имеет Минспорт. Мы спросим с Минспорта. А Минспорт уже может спросить с вас. То есть я работаю у вас там, Ринат Салаватович, ответственное лицо. Ответила на ваш вопрос? Да. Вот, кстати, по этой графе, да, все хотела спросить. Все участники, кто здесь, это соответствует действительности, что паспорта у вас детских оздоровительных лагерей есть? Или это формально у нас стоит, да? Наши предыдущие слова есть. Про ваших я вам молчу. Просто рано или поздно, вот я еще раз говорю, реестр смотрит прокуратура. Паспорт детского оздоровительного лагеря. Форма была направлена в Минспорт. Она большая. Этот документ возник вообще в 2011 году, но это муниципальное образование. Вы поймите, что вы заходили. То есть в 2011 году, когда реестр только формировался, было требование на каждое оздоровительное учреждение иметь паспорт. Там большая таблица. И с России нам его отправили. Мы сбросили его участникам. Пока это никто не контролирует. Пока мы просим это так заполнить, утвердить, положить, чтобы он был. Но требование Москвы, чтобы в реестре отражалось. Я не могу принять здесь слово «нет». Если нет, соответственно, я должна исключить организацию. Но прошу обратить внимание, если нет формы, скажите, Ринат Салаватович выйдет на меня, я отправлю еще раз. Мне не сложно. Какие еще вопросы? У участников очень много. Пока я здесь, готова ответить на все вопросы. Пройти заново с вами мониторинг. Хотя от него так устала, что если представить не можете. Еще раз направить? Хорошо. Хорошо, сделаем. В этот отчет мы заносим, получается, лагеря с дневным пребыванием детей. Все, которые выезжают у нас... Через кого? Через центр? Через центр. Ну, одаренные, допустим, мы сюда не вносим. Я объясняла, что центр отчитывается за всю республику, чтобы исключить двойной подсчет. Хорошо. Те у нас, допустим, я насколько слышал, я еще не готов разобраться. Есть дети, которые с тренерами уезжают за родительские деньги. Ну, сами просто взяли Я поняла вас. И поехали. Что с этими делать? Это большая проблема. Могу сказать, что в 2012 году случай из практики вам рассказываю, когда было в Туапсе, по-моему, наводнение, Москва спросила у нас, есть ли наши дети там. На что мы, исходя из наших сведений, конечно, ответили нет, и получили сильно по голове. Потому что действительно тренер одной из сыктывкарских школ отправил туда группу, и он находился там. Я почему и обращала ваше внимание, что есть в системе у нас форма организованной группы детей выезжающих.
Не для того, чтобы лишний раз кого-то там упрекнуть, там, а для того, чтобы мы обладали полной информацией на случай экстренный. Что да, мы открыли систему, ага, 5 человек там вылетают, там, как бы уполномоченные люди и решают этот вопрос. Поэтому просто про эту форму все забывают участники, ее пока никто не трогает до определенного момента, пока не случится что-нибудь, чтобы как бы это. Нам надо на контроле держать? Да, на контроле держать, выявлять, пресекать Минспорт, потому что на каком основании он поехал, и поехал ли он в организацию оздоровления и отдыха, потому что в каждом субъекте такой реестр ведется. Если По идее, если этого лагеря, куда повез ваш тренер, в реестре там Чувашской республики, или куда он поехал, нет, я могу считать, что вы отправляете детей либо тренера в несанкционированный лагерь. Или в гостиницу, где они обычно проживают, или квартиры они снимают, не относящиеся к организации оздоровления и отдыха. И родители, отправляя своих детей, всегда рискуют в отношении наших тренеров. Эта работа должна быть на вашем уровне, у Минспорта. Если это организованная группа, действительно это организация оздоровления и отдыха, то тогда Минспорту нужно вообще в охват включать во все отчеты. Но пока по отчетам выезда нету. Лишь только это так и делается. Они берут отпуск, тренера во время отпуска. Я знаю. Родители берут деньги и вывозят. Я прекрасно. Даже делают группы какие-то совмещенные, не обязательно группы, только школу детей они там наберут, кого им надо, чтобы денег получилось. Ну, это работа все-таки уполномоченного органа. Я не могу всех отследить. В республике слишком много таких, очень много у нас появляется частников. Они лишь только заходят в схему организации здравоохранения. То вот сидят муниципальное образование, республиканский центр. Вот это да, старейшины, можете вообще обращаться по любым вопросам, вам расскажут. А когда заходят новые люди, они не понимают, что просто так организовать в квартире детей накормить и посчитать якобы организацию здравоохранения, это миф. Мы должны зайти в реестр, мы должны уведомить Роспотребнадзор, мы должны получить официальное заключение. Потому что республика маленькая, прокуратура быстро нас выявляет. Быстро. У них, видимо, это настолько наработано, я даже удивляюсь. А средства массовой информации еще быстрее. У них, видимо, там налажено, даже я там рядом не состою. То есть мы информацию-то получаем от всех, пытаемся работать, но не все получается. Плюс еще, конечно, идет непонимание у людей, что такое организация здравоохранения. То есть мы считаем любой отдых, 2 дня, там мы лагерь. В принципе. Могу закрыть? Ну, есть принцип. Второй раздел это выезд наш. А реестр одаренных можно посмотреть? Нет? Здесь у меня выхода нет. Там пароль, да. Ага. Во-вторых, я думаю, что там система лишь под определенных людей сделана. Реестр, ну то есть вы просто так зайти не сможете, там же персональные данные, фамилия, имя, отчество. А кто видит эти реестры республики? У него же Министерство образования видит, Минспорт, наверное, своей части видит. Центр будет видеть, потому что у них льготные путевки. Вам-то зачем видеть? Чтобы вы потом сказали, извините, мой ребенок, все, да. Почему? Мой ребенок, да, не состоит в реестре, этот одаренный. Я ведь должен видеть, как я работаю с водителем и с тренером на предмет того, Можно вас прерву? Мне по времени показывать. Давайте лично как бы это, я отвечу на все ваши вопросы. Угу. Извините, спасибо. Еще будут другие вопросы, Светлана Владимировна? Я лично сейчас выслушаю. Да? Вы можете подойти индивидуально к Светлане Владимировне. Спасибо большое за выступление. А всех остальных, наверное, я уже буду ждать завтра. 10 часов уже говорили о том, что мы встречаемся в 18:05. Все хорошо. Можно телефончик? Я просто когда буду, чтобы у вас... Таких требований не было. Скинули но любой документ, ну как бы идет, например, либо вы его пробиваете снова, потому что сведения же написаны, либо каждый год чисто так, чтобы он был получить. Сегодня домой, в время, все анализировали, завтра с утра. Нет, перенесу.
Слушай, завтра мы тут не занимаемся. У тебя есть книжка с собой, что скидывать? Зачем? Можете там, можете на уровне муниципального завода. Да, что это все? Это что передадим? Клировод подадим. Главное, чтобы она завтра Не вижу кого-то. Вот это? Да. Значит, это и как Очень вообще удобно вообще. Вообще прям. Здесь обычный экран стоит. Я лишь вообще, когда вот так не повернешься сзади люди, да, когда лето Винницкая начала. Потом Можете все будет это ваше право. Но в моем понимании все-таки так мы школа это наш концепт. Мы понимаем, если я общаюсь с тобой, финансисты должны делать вот сметы расходов, там тоже говорят, что там зарплата, ну какие-то там зарплаты, транспорты, да, это идет должно быть по утверждению, у вас есть либо будет либо соответственно, вы можете 6 тысяч рублей, если приказывали место бюджета размещать столько-то для категорий. То есть, я вижу здесь, для одаренных 10 тысяч, для других категорий 15 тысяч, для других категорий 20. Вот это мне, конечно, У нас 50% как категории даже. Ну, короче, это составляет. То есть сумма будет стоимость 7 тысяч, но я понимаю, 7 тысяч, что 3,5 он платит за это. Да, конечно, у вас А вот приезд мы там каждый день, то, что стоимость путевки, да, день, смотря сколько дней. У вас может быть, У нас нет 21 день. например, 120 рублей это еда, питание. А потом идет школа, допустим, весит на 20 тысяч сделали, что сюда и вышло, допустим, они весят 600 рублей. Вот. без учета страховки. Без учета страховки. Ну, как смерть ставим. Вот. И тут получается 600, а 300 рублей это вот. Нет. Вот же есть, А в реестре вот мы что даем в реестре, вот сейчас, как правило, сколько я веду реестр, да, все ставят, как правило, питание. Это вот исходная практика, которую пока искоренить невозможно. Вам удобное питание, на самом деле вы должны быть скромным, людям. Получается, у вас не раз, 120, да, 117 плюс у вас 300. Делите на количество. 600 плюс 300, и плюс 300. 50%. 50 не надо, я же не возмещу. Это 600 плюс 117. 120 и плюс 117. Ее делить на количество дней. Нет, это в день. Это один день, потом мы умножаем на 21 день. Да? Разницы нет на один день или на 21 день, пропорционально она посчитается. Это ваша стоимость путевки. Например, 2000 будет путевка. Для переводной жизни 50%, то есть переводная жизнь будет платить 1000, а другая категория будет платить 2000. Это сколько бюджета? Обязательно меньше всего я поговорили, они так понимают. Я все понимаю, я мало друзья, нет, предположим, что я половину и показываю. И нет, работа, я вот как мы, я со всеми, те же самые вопросы задавала. Я не как ребенок, да, ребенок, что вот это, что я сейчас не прорабатывала, так я понимаю. И трудно жизненные ситуации я понимаю. Я сиротная, принимаю, что их нет и транзит, я ничего не могу. Но почему у вас ничего нет? Сформулировать, когда у вас будет свободный минут, не знаю, когда вам это не мы же один свой. Мы должны освободить, да? Нет, сидите, вы. Нужно говорить, да, потом все презентации отправить. Все выступающие. Нет, выступающие. И антитеррор. Антитеррор. Не закрыть? Нет, ничего. Нет, вам и получается так, что как бы, да, вот мы свободно работали, да, и вот мы буквально
и там подавала запрос по выходным факт, где Росстат тоже было рассмотрено, мы лечить на задержание. А у нас, администрация тоже не понимает. Я помню, в свое время, когда у нас не туда, у них лучше формы, и они хотя бы пытались отвечать, что возникает. Все разработки есть, типовой пара, типовой формат, это разработка именно Минтруда. Если вы вспомните, был такой документ, типовое положение власти, если гражданство возраста 4 до достижения 18 лет в школу. Используя это положение, они специально положение. Я понимаю, что ничего не отражено, но тут же именно посвящение в прошлом году делает примерное примерный положение. И там везде разные градации, где-то 6 месяцев, где-то 7, где-то и так далее. Утвердили приказ. Я его вижу лично. Мне говорят, ну это же приказ, это примерный. Я лично что сейчас мы будем на сегодня нашего я буду в школу. Если до достижения 18 лет, да, я по-моему, менялись анкеты, ранее было возраст 7 лет. Сейчас по санкетам у них предложение по питанию только больше возраста нет. Единственный документ типовое положение я вот применяю. И это в Москве была там, где Росстат требует у меня план и статистика дает данные на период вот он на сколько соответственно, данные собраны вами, то есть все не соответствуют. Я получу, отправила письмо. Но я передаю не мне что-то делать, я не вопрос, почему? Я как должна научить людей работать, если, ну, как бы, ну, не знаю, вы просите официальную статистику. Ну, я советую, что здесь ваше? Ну, вы смотрите, лучше не могут проверить себя. Я не смотрю, я не могу поставить время, данные статистики, я не равно 15 лет. Мне написано, что 15 года нет еще на поэтому мы минус заминусуем, билеты берем. Ура, понимаем, что сейчас я смотрю, сейчас поделываю правильно. Похватываем где-то связи, где-то СТЖ, где-то скадр, потому что понятно, что скадр никак. Потому что с центром я буквально в полчаса года разговаривала с ничем каждый кадр. Я думаю, где же здесь время? Персонал, где пищевод, ко мне была. Я не могу, зачем не хотела сказать, приват, это вам я могу сказать, что у вас штатный совет больше выпускать. Сказали, что все педагогов надо переводить в воспитателей. Скажите, в вас, потому что там выступала. Да, педагогов, да, всех педагогов воспитание, да, воспитание, чтобы соответствовать установить. Да, вот эти требования, кто попал. Значит, посмотрите, я потом говорила, что случайно сажата скажем, может вообще нету подмены свидания, таких требований типовых вообще нет, даже сколько медработников нет. Типовые там было, мы постановили, кстати, 4 наших, по-моему, уже рассказали. Это старое, но там особо 90 года. Да, это больше нет. Потихоньку идем мелкими шажками. Сейчас вообще утихли, что расположены лагеря, вот там вот Москва. Спрашивают, почему? У нас еще у нас еще штурмовали, близко, они пришли, не возьмите никуда. Спасибо за вопрос. Спасибо. И Светлана Владимировна тоже сегодня от Нелли подошли к этим, тоже нежно, сверху, по каким-то жестам. Открытый перечень, мы отправляем, и с коллегами говорили, опять же, как понимаете, ставить вот эти же. А я вам скажу, дайте на своем локальном
Когда Вам вы будет финансисты, проблема. или не разные, что я говорила, да, финансисты. Один шаг. ГЭС не платите там. Нет, ну, дети же, да. Дети не родители, да, но они называют просто крайние дети, да? Да, это может дать справку. Нет вопросов нет, что эта семья состоит на учебе. Вот с этим вопросом нет. Ни с малоимущими, ни с инвалидами, ни с Малоимущие, есть официально. А вот категория детей, например, внутришкольной учебы. ну, мы Я не попадаю. Я могу позволить. У нас уже размещение. Если только внутришкольной. Я еще раз трактую вот формальное толкование. Дети с отклонением поведения. Они опять требуют Справочку, положите, да, Значит, нужно комиссионно создавать на уровне школы, комиссионно для переподписи о том, что нужно, либо распоряжение на своем уровне делать. На ВКС как ты сказала, что это не пойдет в прошлом году. Кто сказал? По-моему, на ВКС прозвучало. Не Не помню, помню, что что счетно-контрольная палата проверяет, и у них это не проходит. Они штрафы, они отклоняют, и они 30 тысяч, это малоимущие семьи вернут, понимаете? Малоимущие? Ну, например, малоимущие. Нет, не малоимущие, Малоимущие. да, отклонение поведения, или если семья не стоит как малоимущая, но как соцзащита. Соцзащита стоит, но она не собирает документы, бьет родителей. Вот это там черная дыра. Нет, это не дыра, это вообще, понимаешь, это законодательство. Последняя формулировка. Деятель жизнедеятельности, которых нарушена прям по каким-то обстоятельствам. Вы отнесете одни, вы отнесете другие, поэтому на своем уровне закрепляете эту категорию. Я понимаю, что закрепить именно пальцем в потолок, потому что в свое время метод хотел у нас возложить ответственность, чтобы мы на уровне региона этот перечень создали. Если такую ответственность не возьмут, сегодня я поставлю безработных, завтра появится новая категория, ко мне придет КСП, скажет, что это, вы этого не включили. Я прекрасно знаю про которых имущих, мало имущих, не действительно берут те, которые справка. Но есть действительно ситуации, когда семья имущих, но по какой-то причине она не может зарегистрироваться сама работа. Например, жена с мужем не разведены. Он плюнул по салону и уехал на Украину. Он хотел чихать, она не может, у него это доплата, она говорит, я как вам с него доход? Но и он справку не отправляет. Извините, у вас официальный брак, соответственно, это и так далее. Вот в этом смысле, конечно, надо вопросы поднимать. Почему-то, когда у нас проходит, да, ну вот понятно, что на уровне высоком, мы более, да, люди боятся.